Письматки. Маленькие, посмотри. Так. Доргонов, дорога. Дорога кирпич. Так, давайте потихоньку начнем. Как там создание игры?
пока иду к этому потихонечку. Надо застой на своих растормошить. Ну такое бывает, да. Такое бывает. Это как бы в порядке вещей, но в негативном смысле, конечно. Так. Ну что поделать, что поделать. Людям свойственно так делать. Прокрастинировать имеется в виду. Прокрастинация дело такое. Так. Блять. Как? Так. Я пишу, если что, описание к стриму, которое, ну... Нацуги начал смотреть аниме позитивный, негативный рыба. Негативный рыба. А я шпионскую семью смотреть начал, типа... На этой неделе, по-моему. Или... начиная с прошлых выходных. Прикольное аниме тоже. Да, прикольное. Думаю, он будет в основном кал какой-то полнейший. Неплохо, неплохо. Блин, капец, я ядреный чай походу себе сделал. Бьет по голове вообще жестко. Обалдеть. Так.
Мне вчера очень приятно поиграл в Fallout 3. Прям даже тормозить особо не хотелось. И прибегать дальше к изучению Unity. Кайфовенько было. Так, ща, давай-ка. Так, сейчас у нас есть практическое задание по UI, User Interface. Так. Знакомьтесь с интерфейсами, практическая работа. Вот. Должен сделать нечто такое, просто... Во что поиграть на телефоне компьютер, динозавр, прям можно в Hotline погонять, но подустал от этой игры. От Hotline подустал. Ну, в него, да, долго ты особо не поиграешь. Ну... Что бы такого порекомендовать-то? Ой, куда я сейчас? Компьютер, говоришь, не особо тянет? Не особо требовательные. Ну, на самом деле не особо тянет. Ну, на самом деле ты мог бы заценить вот это. Хроники Миртана Архалос. Реально охуенная игра. Огромная такая и так далее. РПГ. Ну, твой комп точно потянет. Это, по сути, готика. И она даже озвучена. Вот, рекомендую. Чисто почилить, проникнуться, как, так сказать, хорошей историей и так далее. Классная игра. Undertale прошел, Катан Zero хочу. Катан Zero. Динамичные игры такие. Не, ну вот тогда да, Катан Zero. Готику хочу поиграть теперь. Не, поиграй в Хроники Миртана. В Хрониках Миртана это напрямую все в мире готики происходит. Просто на другом острове. Все происходит во времена событий первой части или до событий первой части примерно. Довольно-таки прикольно. Так,
надо зончик поменять. Давайте. Кстати, если хочешь что-нибудь динамичное, Streets of Rage попробуй реально поиграй. Да, еще рекомендую в таком случае запустить эмуляторы и заценить игры на первом PlayStation. Там есть довольно-таки очень крутые игры. Вообще советую тебе как разработчику ознакомиться с Симфонией ночи. С Castlevania Симфония ночи. На самом деле очень много крутых проектов в старых играх. В те года стоит заглядывать, смотреть, что было. Если не первый PlayStation, то Castlevania Round of Blood попробуй поиграть. Это, по-моему, Nintendo 64 было. Если не ошибаюсь. Или на Super Nintendo. Так. Какая у нас задача? Задача у нас такая, что при нажатии новая игра. Угу. Тут у нас... Ладно, я придумал. Так. Допустим, я нажал на новую игру. Блин, вообще вот это вот надо назвать. Так. Так, тут создадим папку. Назовем ее типа full не, complete. Prefabs, скорее всего. Окей, так, дальше. Event баттона. Вот это вот что-то лишнее.
Блин, может выебнуться слегка, типа, погоди-ка. Я сейчас такой нажму на, допустим, я хочу попробовать. Нажимаю такой на New Game. И при нажатии New Game хочу, чтобы... камера передвинулась к дому. За Азыр ПГ пройдусь. Все-таки в Диаблу погоняю. Азыр ПГ. Так, коротко. Что? Это как бы надо бы разрезать. А, да? Шинратен, здорово. Что происходит? Да, учимся потихоньку. Вот делаем это практическое занятие. Задание. Так. Ладно, давай сначала прочитаем задание вообще, в принципе. Вот прям вчитаемся, да? Чё от нас хотят. Так, закрепить на практике теорию по созданию и настройки холста компонентами изображения image, кнопка button и событиями one-click. Создатель интерфейс, фон и название игры, главное меню, экран с правилами, экран с информацией об авторе и выбор персонажа. Схема результата такая. Менду. Что за Менду? Это курсы? Ну да, я давным-давно покупал курс от Skillbox. Вот, решил воспользоваться им снова. Я его покупал и потом вообще типа забросил, и сейчас вот опять занимаюсь. Итак, фон и название игры, главное меню, экран с правилами, экран с информацией об авторе, выбор персонажа. Вам потребуется изображение для фона и 3 изображения с персонажами. Иконки могут содержать цифру или миниатюру с изображением одного из 3 персонажей. Подходящее изображение можно найти в поиске по картинке Pinterest, Itch.io и Unity Asset Store. Фон и название игры можно реализовать в отдельном холсте. Не забудьте настроить параметр Sort Order компонента Canvas так, чтобы фон всегда оставался на заднем плане. Менду это приветствие. А на каком языке? Менду. Ну-ка. Чтобы не ждать. Менду, друзья. Ивенки. Приветствие от ивенов. Дораба. В таком случае я тебе отвечу Дораба. Я впервые слышу такое приветствие.
Хотя я знавал одного Эвена очень долгое время, но он никогда не говорил Менду. Или не обращал на это внимания вообще, в принципе. Так, чтобы назначить изображение UI элементом, сменить тип изображения. Так, да, это понятно. Так, главное меню. Создайте главное меню с 3 кнопками, играть об авторе правила. При нажатии кнопкой играть, панель главного меню включается выбор персонажа. Ну, типа, да, окей, это, ну... Помните о корректном нейминге иерархии. Проявите креативность, сделать так, чтобы вам нравилось. Не усложняйте задачу. Помните, что вы в начале пути еще много не умеете. Всем элементам на сцене добавлен проект с изображением данных говорящие имена, по которым можно предположить, для чего они используются. Интерфейс отображается корректно на основных флешах. Так, корректно. Не, вообще, да, типа, без проблем. Да, я сам сахар. Ты подумал, что я Ивен? Ну ладно. Так. Кстати. Он. Блин, все-таки Streets of Rage. Музыкальный композитор был вообще охуительно. Безумно крутой чувак. Вот это же, кстати, вот чувак, который вот этот вот треки написал. То есть эти же треки. Вот. Юзо Каширо. Он ночные клубы собирает. Все время. Нормально так. Юзо Каширо. И там такие флексы. Так. Чисто проверить, можно ли так вот сделать? Просто тупо продублировать и изменить. Я так еще ни разу не делал, потому что в Godot такое дерьмо, делать нежелательно. Это всегда ведет к тому, что там все слетит нахуй, просто все сломается к хуям. И потом, независимо от того, скопировал ты его и поставил, и переименовал и там прочее, вообще как будто бы ни хера не зависит.
он все равно будет, по сути, являться тем, что он был. То есть я сейчас вот такой скопировал кнопку правила, и сейчас его переименую, типа, например, об авторе. Так. Автор. То он также останется, типа, этим автором. Вот это вот очень проблема. А, точнее, типа, этим правилами. Он также таким же останется. Потому что там все построено на сигналах, и сигналы слишком сильно зависимы от своего типа источника, типа и так далее. Там, короче, как-то это все замудренно в этом плане. Погоди-ка. Блин, мне начинает складываться такое ощущение, что вот такое вот слово автор современный человек знать не может, как будто бы. Я же ошибаюсь? Надеюсь. Слегка есть такое ощущение, что он типа скажет: а что значит автор? Нажмет и такой: а, это создатель игры. Так. Так.
Так. Я в готику. Давай, давай. Че, прям в готику или все-таки Архалос? Просто если что, там тоже есть русская озвучка. Чат заработал. А что, до этого не работал? Погоди. Ну, выделенным сообщением, да, оно типа говорит. Оно произносит, что ты написал. С первой части? Это будет жестко. Сразу. Добро пожаловать в колонию. И все. Блин. Мне даже мем был где-то. И там даже чел такой типа не понял. С Поднебесным. Блин, охеренные треки, конечно. Вот. Добро пожаловать в колонию. Так.
Пам-пам-пам-пам. Это так не работает, да? Ладно. Вот сюда вот закинь. Так. То есть при нажатии на кнопку автора должно появиться exit и вот. Да. В остальном же должно пропасть. Так, тут у нас есть автор. New Game. И, скорее всего, Rules. Так, кстати, при нажатии на кнопку Exit также должен появиться автор. Но должны исчезнуть Rules, Exit. Так, еще должен исчезнуть панель автора. Угу. Ну-ка, проверим. Кусякус. Ну да. Так, надо настроить все остальное. Так, rules. Тут у нас получается также должен пропасть автор.
Так, панель с правилами. Надо как-то поровнее его поставить. Угу. Отлично. Так, при нажатии на новую игру. Да, давайте при нажатии на новую игру, короче, сделаем максимально сейчас. Так, при нажатии на новую игру. Знаете что? Ну, вот это вот эстетично мне как-то не очень супер нравится. В плане... Как-то мне глаза это съедают. Вот эта хуйня. Так. Потом еще кнопка Exit какая-то дохера огромная, вам не кажется? Поэтому тоже уменьшим ее. Сделаем ее чисто по-человечески нормальный. Так, это раз. Сейчас про это сделаем. Так, просто берем эту же картинку и меняем ее. План такой. Окей. Так. Так, давайте... Короче, проще сделаю.
М. Так. Также еще при нажатии New Game. Угу. Должен еще root автор. Ну-ка. Окей. Так. Ну, как-то другой цвет хочется. И, наверное, знаете, мне вот этот цвет не нравится. Угу. Так.
Угу. Что за... Угу. Да, блин, ну что ты будешь делать? Ладно.
М. Так. Мгм. Так. Так, все-таки... Ладно.
Ау. А, Еглин. Здорово, токаря. М. М, Ну, вообще сказать, хорошая идея. Ну, ты же сечешь фишку. Да, если мне конкретно вопрос задать, задачу, то я решу, но идея просто с пустоты, чтобы что-то записать. Нет. Ну почему с пустоты? Набери просто какую-то часто задаваемый вопрос сборки ПК. Самый часто задаваемый вопрос. Самый популярный. И разбери его. Как один из вариантов. Второй вариант. Приведи какой-нибудь интересный пример, который у тебя есть в голове, который можно также типа рассказать и так далее. Ну, пробуй так, на самом деле. Типа, и не вижу в этом проблем.
Вообще не понял, бля. Почему оно не меняется? Ладно. Попробую запишу, как я обновляю вентиляторы на видеокарте. Попробую записать подробную статистику. Друг говорит, сам посмотрел на это. Не, звучит интересно. Совмещать приятное с полезным. Пора, наверное, пора. Обновить вентилятор. Блин, вот вообще, не знаю, намного приятнее работать в Unity с юзер-интерфейсом. Прям вот намного, я хуй знаю. Серьезно, как будто бы Godot дохуя переоценили, я не знаю. Овер дохуя переоценили Godot. Блин, и слушай, вообще вот эта вот тема насчет того, что... Короче, я понял. Есть же вот эта вот тема, когда ты запускаешь игру, и бывает такое, что перед тем, как должно появиться главное меню, там написано, например, нажмите любую клавишу, чтобы продолжить. То есть вот эта вот тема, она по сути чуть ли не является, мне кажется, ну, не то чтобы костылем, а скорее, как бы это сказать, темой, которая делает переход в главное меню куда более приятным, что ли, куда более, ну, таким.
То есть, когда ты нажимаешь любую клавишу, появляются вот все вот эти вот элементы, типа главное меню, короче, типа. Я сейчас сидел такой, думал, может мне сделать какую-то стартовую окошко, которое будет отвечать именно за то, чтобы все главное меню появилось. Типа. Ну ладно. Здорово, Нержайзер. Надо было в Fortnite режим делать, а не эти ваши Unity. Блин, я додумался. Додумался. Ёлы-палы. Вот так вот сделаю. И потом в New Game здесь мне достаточно всего лишь да. Достаточно лишь одно это. А тут оно все появилось и нормально. Угу. Так, здесь добавлю. А чё так странно, блядь? Ладно, пускай.
А что Симпсон должен делать в этой игре или еще не придумал? Да я просто так делаю на самом деле. Блин, я же говорил. Мне сказали типа создать просто 3D объект из примитивов. Найди какой-то референс. Я такой... Окей, давай сделаю дом Симпсонов. Потом, типа, сейчас работаем с UI и интерфейсом. Я такой... Блин, а зачем мне этот домик, ну, типа, выкидывать? Давай я его так, типа, использую на фоне, чтобы был. И закинул. И все. Ну, типа, чё пропадать добро? Ну, считай, просто инертное все идет по инерции. Ничего, типа, какого-то задумки нету и ничего такого, просто делаю. Чисто в рамках обучения этого идет это все. Так. Так, lower. Banner image, пускай называется. Блядь, что тебе надо? Так, сейчас, погоди. Да. Деп. Так, сейчас, погоди. Блядь. Во. Угу. Спрайт. Все, я вроде все сделал. У меня на ютубе 2 аккаунта, в первомоментном бане, не знаю, повлияет ли это на статистику на других каналах. Возможно. Блин, вот это забавно. Так, rules, no rules. Так, ну да, я не добавил правила. Так, вот. Я не добавил правила в exit. Погоди. Ну да, тут же эти. Тут надо весь, чтобы этот был. Ага. Бул. Так. А вот это мне не надо. Все, так намного лучше будет. Дальше. Дальше думай. Где косяк еще был? Нажимаем на новую игру. Так, нажимаем на новую игру. Вот это, кстати, я не понял. Все правильно. Прикольно. Так, rules. Погоди-ка.
А чё за семья пропала? Так, это случилось, когда я нажал на New Game, да? Да. Это случилось тогда. Понял. Тогда добавляем в Exit еще одно дополнительное правило в кнопку Exit, чтобы картинка с семьей Симпсонов, оно становилось активным. Так. Бэм, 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 бэм. Бэм, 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 бэм. Да. Заебись. Заебись. Все. Сделано. Они примут эту работу. Я даже не сомневаюсь. Так. Да, наверное, стоит просто назвать ее практическая работа уже. Один хер все поверх сохранил. Да. Окей, все. Ништячком. Хотя тут, знаешь, можно еще как будто бы улучшить именно тот момент, что ща, погоди-ка. Как я это сделаю? Хотя ладно, пойдет. Ну, короче, я хотел вот эти вот кнопки. Получается, rules. Так. Exit у меня изначально не видно. Получается 3 кнопки. New Game, Rules и After. Назвать их просто Main меню. Создать пустой вот этот вот узел. И в этот узел закинуть всех троих. И потом уже отдельно... Блять. Давай сделаем так, короче. Блять. Так, получается при нажатии Exit, при нажатии Exit раз, два, три.
Вот эти ребята. Так, вот это я убираю. Вот чисто ради, так сказать, эстетического какого-то этого, что ли. Чтобы, ну, слишком захламленным не выглядело, знаешь, типа. В этом вся идея тупо. Вот все. Ну да, получше стало. Согли. Теперь на каждую кнопку надо отдельно, блять. Нажал я на автора. И вот это вот все. Раз, два, три. Должно съебаться. Вроде все. Не более, блядь. Он у меня слегка более так-то. Ладно, давайте я его просто в этот закину. Яндекс.Диск.
Все. Так. Вот это, да, ребята. Я считаю, очень даже хорошо сделано сегодня. Так, теперь хочу настроить чат. Давайте вот это вот просто возьму, наверное. Или давайте по-нормальному его как-то поставим. Вот тут. Во. Вот что это такое? Ща поменяем, сделаем нормально. По-человечески. Читаемо, чтобы было. А не вот это вот все. Да, нормально.
Так. Сейчас у нас будет Fallout. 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 Бам. Че? А, ну да. Так, найти беглых рабов, значит. В 9-м круге рады всем гостям. Просто постарайся. Хоро. Нет, поговори со Зрухалом. Да, но... Поговори со Зрухалом. Если никого не убить, Ладно, пока ты представь. здесь. Смотрите, кто тут у нас? Гладкая мордашка. Гладкая мордашка, которую я раньше не видел. Я Азрухал, а это 9-й круг. У людей случаются проблемы, а я предлагаю им выпивку. Ну и всякое прочее, чтобы взбодриться. Если что понадобится, дай мне знать. Так, покажи мне настоящие товары. Ты о чем это? Я просто держу бар, больше ничего. Взгляни на них, они все под винтом. Уж поверь, я знаю. Опытный покупатель. Таких я больше всего люблю. Да. И думаю, я смогу тебе помочь. Подойди сюда, мой друг, и я покажу тебе, что у меня есть из крепкого товара. А зачем ты прячешь? В подземелье вообще-то законов нет как таковых. Но мне бы не хотелось, чтобы меня линчевала разъяренная толпа. Тут нет недостатка в доброхотах, и с них вполне станется попытаться помешать честной сделке. Нет, серьезно. У меня есть товар. Ты хочешь его купить, так какое кому дело до этого? М? Как пожелаешь, мой друг. Зомби. Я такой зомби. Зомбуха-братуха. Зомбуха. Братуха. Чё б тебе еще такого дать, блин? Всем привет, это ваш старый добрый диджей 3 Dog Night. Что значит дид, понятия не имею. Но когда мне написал, вы слушаете рассказы о приключениях смельчака. Ну, благо они ничего не весят, поэтому продавать их, в принципе, не так сильно требую. Так, ну, блин, вообще, да, ну, возьми, падла. Она вылетела, да? А, нет, слава богу. А что это было вообще? Никаких интрижек. О боже мой, Аргайл, ты вырвал у нее сердце. Я всегда знал, что эта стерва бессердечная. Видите же, бессердечная. Может, твоему конфу здесь и нет равных, старик, но над чувством юмора еще
А. Кто это там в углу? Это Харон. Здорово, Вовчик. Скажем так, он очень преданный работник. Не делай мне проблем, и он не станет создавать проблем тебе. Преданной работе в каком смысле? У меня его контракт, и я его работодатель. Он сделает то, о чем я попрошу, когда я попрошу, и без лишних вопросов. Видишь ли, Харон вырос в очень интересном сообществе. Они, можно сказать, что они промыли ему мозги. Он абсолютно верен тому, кто держит его контракт. Безотказный, непоколебимый до того самого дня, когда истечет срок контракта. Пойми правильно, я не сомневаюсь в том, что он меня терпеть не может. Но пока я его работодатель, он будет покладистым, как плюшевый мишка. Так он твой раб? Нет, сэр, вы меня оскорбляете. Я категорический противник рабства. Это отвратительно. Я искренне верю в личный выбор. Надеть на кого-то оковы — это немыслимо. К цепям не принуждают. Их заслуживают. Харон сделал свой выбор и оказался у меня на службе. Подробности нашего контракта — это наше личное дело. Я хочу поговорить насчет контракта Харона. Да, что правда? Для меня и для всего 9-го круга это очень ценное имущество. А чего бы тебе хотелось? Может, заключим сделку? Давай попробуем. Хотя тебе может не понравиться мое предложение. Видишь ли, я не люблю конкуренции. Ну, совсем не люблю. Я бизнесмен, и это нарушает все мои принципы. Так вот, у нас в городе есть еще одна забегаловка, и это меня беспокоит. Грета, официантка у Кэрол. Убей ее. Мне не важно как, главное тихо. Сделай это и получишь контракт Харона. А почему ты не прикажешь Харону это сделать? Харон мне предан. Он без единого вопроса это сделает, стоит мне только попросить. Но тогда разбираться со мной придет весь город. Блин, на самом деле жуткая харя у него. Грету любят в этих местах. Если Грета Харон Турнберг? прикончит Грету, все будут знать, что это я виноват. Так что мне надо, чтобы Харон крутился на виду у людей, когда Грета умрет, чтобы умыть руки и отвести от себя подозрения. Логично, логично. Не вопрос, Грета мне никто, я это сделаю. Приятно слышать. Приходи, когда она умрет, и получишь контракт Харона. Один совет. Сделай это тихо. Если просто поднимешь стрельбу, весь город объявит на тебя охоту, и я ничем не смогу помочь тебе. Так, а что мемориал Линкольна? Он где-то тут? Да, к востоку отсюда. Там засела кучка парней с ружьями. Ну, я их всех убил, да. Ну ладно. Привет, Харон. Нет, просто нет. Некоторые Нет. Да. Так, погоди. Так.
Холодильник 9-го круга нужно Как включить. моча кентавр. Ничего, одна только боль и неприятности. Приятель, портишь пьянку. Минус 5 баллов. Если бы на свете был Бог, я бы молилась о смерти. Уходи, я тут пытаюсь радоваться. Она просто ходит и всем портит настроение, типа. У всех есть проблемы, и все приходят с ними ко мне. Но я думаю, в какой-то момент у меня появится окошко. Я просто хочу Убирайся. узнать. Оставь меня в покое. Ну, извини. Не, ну вообще мне стелсбой есть. Кстати. Кстати. Ну, стелсбой. Зомби. Бля. Сколько у меня... Не, ну вообще должно хватить. Во! Бля, вы шутите нахуй? А где остальное? О, Кэрол. Мистер Краули. Грета. Не, его можно просто разъебать. На самом деле. Отмычкал купил. Оу. Блин, вот хочется заговорить с ней для начала. Если хочешь поесть, заказывай побыстрее, дорогуша. Похлебка только-только перестал шевелиться. Что знаешь о подземелье? Знаешь, правду тебе сказать, я немного об этом знаю. Знаю только, что это была какая-то выставка. Угу. Что-то там про ад, или жизнь после смерти, Да. или еще что. В этом Интересно. тюльпан разбирается. Хотя в ее магазине все равно никто ничего не покупает. О, я там закупился нормально. Ну, скорее продал. Че в меню? Ага, хватай, пока еще теплое. Ну, у нее есть стимулятор, кстати. Одного дога не хватает, двух тоже. Возвращ. Так что догов у нас 3. Как вам? Просто покликните. Мы прерываем наше расписание для программы новостей. Вот так вот. Дорогие друзья, мальчишки и девчонки из Братства Стали продолжают драться на светлой стороне. Недавно они выставили патрули в деловом центре. Я человек слова. Стали чаще появляться там. За что? Контрактное убийство? Как раз ровно хватило. Гули, люди, какая разница? Крышки у всех одинаковые. Насчет той нашей сделки. Грета мертва, как мы и договорились. Вот как? Похоже, эта сделка принесла выгоду нам обоим.
За те деньги, которые я получу от клиентов Греты, я смогу нанять замену Харону. И еще кое-что останется. А ты получишь все, о чем мы договаривались. Я человек слова. Контракт Харона твой. Теперь он работает на тебя. Поздравляю. Можешь лично ему об этом сообщить. Хе-хе-хе. Поговори с... Потише. У меня хорошие новости. Я твой новый работодатель. Азрухал продал тебе мой контракт? Значит, я ему больше не служу? Приятно слышать. Пожалуйста, подожди здесь. Мне нужно кое-что уладить. Он его ёбнет. Азрухал, мне сказали, что я больше тебе не служу. Охуительно Это правда. высокий. Пришел попрощаться. Да. Ладно, пошли. Ого, это что такое было? Азрухал был мерзавцем и негодяем. Пока у него был мой контракт, я был связан узами чести и повиновался его приказам. Но раз у меня есть новый работодатель, я наконец-то смогу избавить мир от этой паршивой крысы. А теперь, во благо или во зло, я служу тебе. Господи боже, да что такого Азрухал сделал? Ну, наконец-то. Если бы на свете был Суета. Бог, я бы молилась о смерти. Но ты просто луч оптимизма. Блин, вау, вау. То есть... Ну, это в натуре интересно. Господи Иисусе, 123 года. И зачем, спрашивается? Ну ты просто луч оптимист. Не нравится мне это место. Пора идти. Отлично. Пошли. Это могло и с тобой случиться, знаешь ли. Па-па-па-па-па-па-па. Блин, охереть. Это все так много весело. Хавчик. Каждого обездоленного ребенка Ага, на ты. столичной Есть пустоши разговор. мы обеспечим квалифицированной. На что пялишь? Мы восстановим американскую семью, как в старые добрые времена. Мозгоед. Ценности У него и волосы черные, зеленые были. станут Были. основой для нашего будущего. Полегче, я ничего не имею против Гули. Вот как? Даже если я назову тебя грязным, вшивым козлом и подстилкой мутанта? Думай и жди, ибо скоро наша великая нация возродится, и анклав станет ее спасением. До встречи. С вами Все верно, кроме части про грязь в шее мутанта. Люблю людей, которые знают свое место. Слишком многие из вас думают, что мы просто зомби. Им плевать. Или они реально не знают, что внутри мы такие же люди, как и они. У нас течет кровь, нам больно, мы страдаем. И знаешь, что меня реально бесит? Они считают, что единственный способ убить нас — это пустить нам пулю в голову,
прямо как в старых сказках про зомби. А еще, что это гуманно. О, я знаю. Ну, причина чисто Может, ты поможешь мне внешне. сравнять счет? И в чем состоит план? Не все столь хорошо относятся к гулям, как ты. На самом деле, некоторые люди закоренелые расисты. И они считают, что мы зомби. Называют нас падалью и мозгоедами. Что ж, они за это заплатят. И перед тем, как я посвящу тебя в детали, скажи, ты ничего не имеешь против убийства, а? Ну, на самом деле, как бы да. Если мне не удалось никого убить, день прошел зря. А у тебя весьма кровожадный вид. У меня есть список. Гули-ненавистники. Те О, еще подонки. охуеть, целый Осталось список. только 4 человека. М, А было 11. Вау. Все они ненавидели гулей и обращались с нами как с зомби погаными. Все они заслуживают смерти. Но Прям каждого убить било нужно какой-то. застрелить в голову. Прямо как в старых сказках, где зомби можно убить лишь одним способом. За каждого плачу 100 крышек. Но если они умрут иначе, чем от выстрела в голову, всего 25. 400 крышек. Погнали? Великолепно. Держи снайперскую винтовку, она тебе пригодится. Вот Мне список целей это нравится. и их последнее Снайперская местонахождение. винтовка. это Про хорошо. смерть Тенпенни молва быстро разлетится, а что до остальных, мне нужны доказательства. Принесешь мне какую-нибудь их личную вещь в качестве подтверждения. Ключ, кольцо, что угодно. Пришло время для Пока. Погнали. Настало время Снайперская винтовка. винтовка. Что ж, тема дня — мой президентский пост. Ой, эй, это ты? Мы встречались? Ага, лас. Расскажи-ка, мистер Краули. Он никогда бы не поставил мне выпивку, вот что. Вот 3 крышки на выпивку, а теперь скажи все, что знаешь. Договорились. Все, что мне известно, это что он вечно пытается подрядить чужаков на какие-нибудь убийства. Ладно. Блять, очень ценная информация. У них одна модель волос не у всех. Да, к сожалению, вот это так. И это даже с учетом этого, как это называется, модов, прикинь. В оригинале вообще пиздец, наверное. Да, у него также у Харона. Так, ну погнали. Что там у нас? Так. Внизу, да? Да, Хорош. слава богу, все позади. Блин, прикольно, что я взял Харона с собой. Сейчас-то все пойдет намного круче. О, вообще кайф. Учебник по стелсу. Так. Так.
Да ёпта, что это было? Кто выстрелил? Блин, чуть не упал. Ладно, прыгаем сюда. Шипованный кастет. Так, наша цель где-то там, но мы побродим немного тут. Да, все-таки у нас тут сейчас тупо веселуха. Поэтому музончик включу. Че, не любишь эту песню? Или мои завывания тебе не нравятся? А? Вот ты посиматель не рек тебе говорит. Ну как бы такой день. Ёпта. И ножками такая, я умерла, как-то. Так. Сюда! Хорош. Слава богу, все позади. Не, Харон мощный чел. Нечего сказать. Просто тупо врывается и ебашит просто. Так, давайте с этой стороны пойдем. Блин. Там у меня пусто, что ли? Так, давайте снайперскую винтовку сюда поставим. Симулятор все-таки на 8. Слишком часто случайно нажимаю. Ёпта! Слава богу, все позади. Хорош. Я уж не ожидал, что у них тут ночлежка или типа того. Осторожно. Да, я стараюсь. Пульверизатор. Maybe you asked me. Ага, все. Двигаемся дальше. Это были Inkspot с песней Maybe. Три Dog Это я, ребят. Выхожу в записи из укрепленного бункера посреди развалин Вашингтона. Жизнь прекрасна, не так? В наши постапокалиптические дни происходит много всего интересного. Давайте послушаем свежие новости. Погодка сегодня особенно паршивая. Возможны несчастные случаи. Оставайтесь с нами и ждите прогноза на 5 дней вперед. До скорых встреч. С вами был Три Dog Night. Вы слушаете радио Новости Галактики, который рассказывает правду, какой бы горькой она ни была. А теперь традиционное и очень важное предупреждение. Помните, дети мои, когда приходят рейдеры, нет ничего зазорного в том, чтобы закрывать двери, заколачивать окна и прятаться под кроватью. Когда эти психи вступают в игру, у них на уме лишь одно – превратить вашу жизнь в настоящий адский кошмар. С рейдерами нельзя договориться или сторговаться.
И нет смысла сдаваться им. Они все равно вас пристрелят. Так что бегите, прячьтесь или деритесь, если вам хватает духу и патронов. Но ради бога, не размахивайте белым флагом. Древком от него вас и проткнут. А теперь немного музыки. Сегодня, кстати, эти наушники не тупят. Шумно. Звук нормальный у них. Вчера вообще что-то не робило ничего. У меня жена там торт сделала хэллоуинский. Сюда. Ага, вот ты где. На стриме покажу, когда будет полностью готов. Тыквенный торт. Не, круче. Не, ну такой надо показать. Она в форме черепа. Ну хотя в форме тыквы тоже было бы круто. Да. Не, типа из тыквы. Ну, кстати. А такой надо попробовать сделать, кстати. По тому же принципу, что я когда-то делал морковный торт. Это Боб Кросби с песней Way Back Home. Хера себе. Харон, ты спас мою жопу. Кстати, YouTube жестко ругается и Twitch на авторские права песен из этого радио. Капец. Печальненько это все. Back home. Блять! Харон, Гандон, ты где? Блять, придурок, ты где ходишь-то? Я чуть не сдох. Купи право. Интересно, насколько это вообще нормальная идея? Ты такой типа...
сейчас скоро начнется у меня прохождение серии Fallout. Стоит закупиться правами. Да. И просто там... Сколько стоит, интересно? Если так разбираться в этом вопросе, там, наверное... Там, наверное, знаешь как? Ну, права эти делятся на разные типы владения и так далее. Если так призадуматься об этом. Тут чисто, скорее всего, в моем случае права на вещание этой песни на ютубе и все. Ну, то есть, не правообладание именно как вот, типа, вот права конкретно купил, и я буду получать доход с таких же, типа, гоев, как я, которые, типа, играют в Fallout и, ну, не позаботились о каких-то таких моментах авторских. У них нет цены конкретной. В компании пишешь на почту, когда именно какой канал, сколько подписчиков, и тебе говорят цену. Забавно. То есть, вот так вот. Блять. Эти ебучие киллеры, сука, как там меня заебали. On the moon. Блять. Харон. Харон. Слава богу, все позади. Не, жесть, он крут. Чисто как батя не напрягся, как детей их размотал просто. А тебе нормально столько оружия иметь в себе? Нихера себе. Гришкамшот. Блин, вот какая, сука, взъелась на Гришкамшота? Вот что за херня? Я ж добрейшей души человека вообще. Ну да, я вспомнил. Причина была именно в этом. В том, что я добрейшей души человек. Чисто в этом. Не нравится. Отлично. Fish on the moon. People. Кстати, да, металлическую броню буду отдать. Это был Боб Кросби с песней Happy Times. Happy Это ваш Times. старый добрый диджей 3 Dog Night. Что значит «и» понятия не имею. Но когда мне это мешало? Вы слушаете рассказы о приключениях смельчака Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. Сегодняшний рассказ о побеге из Парадис Фоллс. Поверьте мне, шеф, я одной левой этого работорговца уложил. Мигом. Опа. А теперь стой спокойно. Ай да, Аргайл, ай да сукин сын, у тебя получилось. Придержите благодарности, шеф.
Нам еще нужно выбраться отсюда. Сукин За мной, сын. пока охрана не смотрит на главные ворота. Не так быстро, мой прогнивший товарищ. Та девушка, с О, которой мы я сюда пришел попали, в вы Ривет-Сити. ее последняя надежда. Вперед! Все бы ему дамы. Ну ладно, ее заперли вот там. Они называют это карцером. Сперва снимем того охранника. Пожалуйста, у тебя есть вода? Так хочется пить. Я раньше пил, что попало, но я больше не могу. А теперь Тут дверь. может быть опасно. Как два пальца, шеф. Добро пожаловать в Ривет-Сити. Подожди, пока выдвинется трап. Шеф, тут пусто. Руки вверх, придурки. Пока Из Бронис выдвинется Фоллс трап. никому не уйти. А теперь шагом марш назад в бараки. Тихонечко и без резких движений. Почему у меня в голове выдвигается какой-то трансвестит? А ну стой. Назови свое дело в Ривет-Сити. Контрактное убийство. Сестренка, это мы тут спасатели. Я ищу моего отца. А кто твой отец? Если он живет на корабле, я его знаю. Пенелопа Чейз, охотница за преданным. Можешь потом поставить мне пиво. А теперь... Вряд ли вы его знаете, он всю жизнь прожил по убежище. Да ну. А я Снежная Королева. Будешь и дальше наглеть, поплывешь по речке кверху брюхом. А почему он не может назвать ее? Он исчез, я ее ищу его, вот и все. Ладно, ладно, заходи. Если будешь бузить, мигом окажешься в реке. Ясно? Давайте настраивать приемники на нашу волну, чтобы услышать о новых увлекательных приключениях смельчака Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. А теперь... О, блин, Аргайл. Типа, мы как из этого... из этого шоу, радиошоу. Мой помощник Гуля. Рынок закрывается. Тебе пора уходить. Да, погоди, стой, я быстро. Я повторять не буду. Да, ухожу, все, расслабься, заебал. Пиздец, чел. Ох, так, хорошо. My ambitions, жилище Дукова. I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe me, I don't want to set the world on fire. Кстати, вот на этой стороне я не был. Опа. I just want to talk. Блин, снайпа, конечно, это вещь просто. Ну, надо беречь. С Винчестер постреляем. Yeah. Way down inside of me, darling, I have only one desire. One desire. And that one desire is you. And I know nobody else ain't gonna. I've lost all ambition or worthy of. Хорош. I just wanna be the one you love. And with your admission that you feel the same. А, блин. I'm dreaming of me. I don't want to set the world Блин, тварь. on fire. I don't want to
Блин, Харон, конечно... Офигеть, кого он вольнул Итак, сейчас? Кол Портер с песней Anything Goes. О, китайский автомат. Блин, я в текстурах, что ли? Аномальная зона. Гробник варвар. А, кентавра вольно. Так. Оставьте королю всю заботу о телевизоре и радио. О, интересно. Блять! Кого я убил сейчас? Ну, вроде неплохо. Двуствольное ружье. Какого черта он тут торчит вообще? Он меня напугал. Не нравится мне. Отлично. Так. И давай я тебе дам... Вот, хотя... да не. Ух ты, а двустволка прям такая, да? Слушайте, с двустволочкой можно побегать. Так. Бакалея. Дрочь. Выключаем. Так, что у нас баклеи вообще есть? Крышечки, метаты. Тут может быть опасно. Ну, типа да. Ну, вроде все спокойно. Мы всех убили. Ой, ты посимать, бегун бассетти. Победитель. Басмати. Ко мне средний сын каждый раз прибегает и говорит, что... Ну, сообщает о том, что он победил. В этом. В Фортнайте. В королевской битве нулевой высоты. Топ-1 берет.
вот так вот. Теплый коллектор. Нормально. Свежая кровь! Свежая! Как два пальца! Первая гранаты Вот может быть опасно. Ну, типа да. Да ё-моё, а как так-то? Мощный же дробовик должен быть, почему он не ваншотнул её? Ау, кто здесь? Сервант. Не. Кто здесь? О, ну нифига. Прям матрешка какая-то. Силовой кастет. Окей. Кто здесь? Ау, кто здесь? Ау, кто здесь? Блин, хоронный брат. Кажется, тут чисто. Ну да. Нет, так-то нет, не очень чисто. Блин. Опять какой-то шизик расставил бомбы в ловушке. Так, ща. Я хер его знает, кого убил, но он был враждебный. Осколочный гранат. Никакой же бардак просто. Ключ Галита. Ё-моё. Как он может быть? Они тут прям нормально так засели. О, ремонтный набор. Так. Так, ремонтный набор. Стойте. У меня вот дробовик в руках должен быть. И применяем ремонтный набор. О. И что у нас теперь? Урон какой? Ну.
Ладно. Ловкость рук и ничего больше. Блять, не иди, хорон! Сука! Мудак! Какой же ты мудак! Ну, блин. Ты как вообще? Что тебе нужно? Тебе может дать... Я что-то не так делаю? Если у тебя... Ты уволен. Отлично. Так, давай я ему лучше дам стимуляторов на всякий случай. Типа 8 штук. Как будто бы спят, но не спят. Как будто бы живой, но, сука, не живой. А эти турели, интересно, настроены были чисто уничтожать все, что... Ну, вообще все? Или как? А, о, система контроля турелей. Так, ладно, попробуем. Ага. Decisions. Деактивируй систему турелей. Системная информация. Fuck you, fuck you. Еху. Здорово, Етров. Так. Вот ты где. Антирадинчик. Ага. Ну, сегодня все по плану. Сделал все, что хотел сделать. Именно практическая работа на Unity сделали. Играем в Fallout. Если все еще в силе, то позже в рамке хорроров от Little Company поиграем. Нормально. Чуть позже я хотел уже запустить хоррор. А, так. Да, значит не туда. Пати есть? Не. Сейчас такой пати у меня нет. Слава богу, все посмотрел. Ну, может, с тобой поиграю или в соло? Да, еще двоих найди. Окей, понял. Да, может, с рандомычами как-то попробовать. Сюда. А так, конечно, лучше с челиксами. А, чё, кто? А, все-таки тот. Слава богу, все позади. Там бронь нет рандомов. Это же скучная игра. Спрячь оружие или схлопочешь пулю. Окей. А ты еще кто? Забудь, тебе надо выпить. Вишенка, у меня во рту пересохло.
Здравствуйте, девушки, где их одежда? Говорят, ты знаешь мистера Краули, не поделишься информацией? Да он мертвее всех мертвых. Что о нем еще говорить? Дикие гули вспороли ему брюхо и наелись кишками до отвала. А где он погиб? В одной поганой дыре под названием Форт Константин. Все мы там хорошенько получили по мозгам. На северо-западе отсюда, тупица. Да черта пешего хода. Но такие кретины, как ты, туда не пройдут. Нужен особый набор ключей. А как вы все познакомились? Тенпенни предложил нам подзаработать. Хотел достать навороченную пушку. Не знаю, как они спелись с Краули. Тенпенни до чертиков ненавидит гуль. Значит, там были только вы с Краули. Ха-ха! Нет, мартышка. Тенпенни целую шоблу нанял. Стрейера, Краули, Тару, Дэйва и меня. Эх, какой у Тары был бюст. Господи боже мой, вот была фигура. Но это местечко поимело ее куда сильнее, чем я. Остальные после той работки Ну, чисто, знаете, он такой, типа, уже видит, что во мне своего друга. Типа, я его бро. Вообще-то Краули жив, и он нанял меня, чтобы убить тебя. Так этот гнилой кусок мяса Никто не оспорит, что это скучная игра. Шевелится, да? Да, вроде весело, не знаю. Надо с ней, ну, поиграть в нее. Но не знаю, чего надо тебе. Только лишь бы Так поспорить. чего ты хочешь, мартышка? Ой, мартышка. Дай мне любой доказать, чтобы он решил, что ты мертв, или сам знаешь, что случится. Ну, у тебя и наглость. И ведь ты сможешь, я вижу. Вот, возьми этот ключ. Все равно именно это ему и надо. А теперь убирайся отсюда, пока я не передумал. Ты отлично выглядишь. Спасибо, спасибо. Привет, парень. Спасибо, спасибо. Слава богу, все позади. Да, позади. Бедная вишенка и бедная фантазия. Ну ебать ты кровожадный, блядь, пиздец. Ну как ты мог? Бедных девчонок. Ты типа просто собираешь всякий мусор на корабль и все. Ну, да вообще тогда с таким макаром любую игру можно назвать скучной. Да, блин, владелец мертв. Эти предметы буквально никому не принадлежат, если хозяин уже мертвый, не? Или я немного ошибаюсь? А, нихера себе. Это же беседка. Вы гляньте, какие они. О, боже. Ребята из беседки, наверное, когда делали эту локацию, они такие, как это вульгарно. Блин, мы за это получим 18+. Боже. Пойдем ли мы на это в натуре? И тот говор такой, Здесь типа, как настоящий такой, типа, как его... рок-звезда такой, типа, да, блядь, да нахуй. Добавьте еще 2 телок туда, бля. И они такие, о боже, это так похабно. Да, он 6-е сутки вообще дерьмом будут. Мы так к гадалке не ходим.
Не, ну это мега очевидно, что он будет полным дерьмом. Они же даже говорили такую тему, что какое-то интервью давали, что-то в этом роде. У меня было вот в этом телеграм-канале. Короче, они конкретно ответили, что не собираются ни в коем случае менять движок. Ну, короче, все понятно. Ну, назвать все их игры типа дерьмом тоже типа слегка... Что? Что это было? Ну, тоже типа так слегка неверно. В том плане, что... Не все их игры дерьмо. Некоторые лишь, я бы даже сказал. Помогите! Вот ты где. Тьфу, слава богу, все позади. Семейный архив киллер. Пожалуйста! Кто-нибудь! Ну как некоторые. Многие, конечно, типа. Проблема в том, что они... Помощь! Новые Спасибо. хорошие игры. Вот, не я успел будут их делать. припрятать, пока меня не связали. Ладно. То есть у них движок максимально корявый и плохой, поэтому они в принципе просто ну физически не могут сделать игру нормальную для современного времени. Вообще это невозможно для них. Пока они не будут менять движок, они так и будут клепать говно полное. Я, конечно, ну, хз, кто конкретно ответит за все эти решения. Может быть ли тот Говард сам или нет, но вся компания беседки как бы должна сильно задуматься над такими вещами. Но она вряд ли это будет делать, потому что ну, уже официально заявлено, что все, никак. Менять ничего не будет. Вот это да. Че думаешь насчет новой Dragon Age? Тут может быть опасно. Надо ценять. Я вообще не видел нового Dragon Age. Ни одного видосика и там прочее, ничего не видел. Ну, я думаю, что они должны поменять жанр, в принципе, в Dragon Age. Ну, в том плане, что если у них какой-то новый Dragon Age выходит, то они должны поменять вот пошаговую систему на что-то ну, другое. Может быть, более экшеном ее сделать или типа того, я хз. Ну, то есть, делать ее как тот Dragon Age, который выходил до... Как он назывался? Я тебя к стенке прибью! Я тебя к стенке прибью! А, Dragon Age Inquisition. Он мне показался вообще неинтересным. Он вообще мне показался максимально неинтересным. Ну, то есть... она меня вообще никак не зацепила, именно тем, что выглядела на скриншотах как какой-то этот MMORPG или что-то в этом роде.
И в видеороликах некоторых она, ну, выглядела тоже так весьма странно, я сказал бы. Там в основном как будто какие-то скучные видосы были, где диалоговую систему вроде как пытались как-то показать, что, мол, она вариативная и все такое. На тот момент она мне показалась безумно скучной. Может, настроение такое было. Блять, нихуя себе! Слава богу, все. О, господи. Может, настроение такое было, что меня такие игры не особо вообще интересовали. Боевая броня. Ну, когда я одену металлическую броню. Хотя боевая броня, по-моему, круче металлической брони, да? Да? В чем дело? Отлично. Во второй Dragon Age мне понравился. Правда, играл давно и мало что помню. Но по эмоциям помнится, что мне нравился. Первый тоже вроде был прикольный. Но опять же, типа, ни хера не помню, было давно очень. Починка электроники. Компонент двери. Звучит как квестовый предмет какой-то. Ваш навык ремонта уже 100. Чё себе. Плюс блудника. Так, погоди. А служебное помещение? Слава богу, все позади. Нама. Жалко, эти яйца взорвать нельзя, типа. Надо в таких моментах добавлять как-то больше интерактива, знаете. Уничтожение какой-либо отвратительной херни, которая, ну, ты считаешь, что не должна вообще существовать. Оно, ну, по-любому должно, ну, принести игроку какое-то чувство удовлетворения, что ли.
Вот я, например, типа разъебал. Кладку яиц болотников. Прикольно же. Прикольно. Чё ж беседка не делает так? Дали бы мне возможность кайфануть от того, что я избавил этот и без того страшный мир от еще более страшных тварей. Блин, да господи. Reverted from machines. Nanomachines. Так, блинкинг, значит. Угу. Так, и... Фу, слава богу, все позади. Довольно-таки здоровый был. Так. Окей. Каннибал, точность. Пей воду. Это твоя заслуженная награда. Пей воду. Пей воду. Это твоя заслуженная награда. Прикольно. Анкориджский военный мемориал. Анкоридж. Памятник в честь Здесь небезопасно. победы на Аляске. Да. Республика Дэйва. Храм единения. Тенпенни Тауэр. Тенпенни. Так они все злобные твари вообще конченые, оказывается. Ладно, хорошо. Найти дом для Брайана Уилкса. Кстати. Так, найти технический музей. Все. Надо починить этот сраный радиошку. А то вообще слушать невозможно иногда это радио. Пердит, шипит, там все дела. Здорово, Rebel Nexus. Здорово, рад видеть. Стой, человек. Стой, ну, братишка, ты куда побежал, блядь, долбоёб. Фоллоч 3, да.
Но по Unity уже позанимались. Я там менюшку сделал, все дела хорошо прям. Так, здорово. Да? В чем? Так, обменяемся экипировкой. Отлично. Ах ты, сука, ты умеешь носить, да? Блин. Ты уже проходил эту игру, да? Да очень давно, я уж ни хера не помню. Она для меня как будто впервые вообще играется. И проходил-то всего раз. Вот Нью-Вегас проходил, по-моему, 2 или 3 раза. Вот Нью-Вегас, да. Последний раз Нью-Вегас проходил я примерно 3 года назад или 4. А вот эту вот игру на релизе играл чисто. Блять, где он? Ага, вижу. А нет, не вижу. А вон он. Ах ты, сучий потрох. Unity прошел уже? Да, сегодня уже сделали прогресс. Вывод по Unity сегодня такой, что интерфейс, точнее работа с интерфейсом на Unity намного лучше, чем в этом, в Годоте. Ну или скорее я сам кривой и Годот плохо юзал. Но мне так лично показалось, что он типа такой. Unity намного приятнее в работе с UI. А, смотри-ка, я ему ствол опрокинул. Идет, идет. Слышал бы ты себя где-то полгода назад. Не, ну нынешняя версия хорошая. Ну типа как... Ну, я бы не назвал себя противником Unity полгода назад, но... По незнанке я вроде бы, да, типа, ну, назвал Unity говном. Но я пробовал и Unreal, и Unity, и Godot. И Unity мне больше всего нравится, а Godot совсем не зашел, не вижу плюсов вообще по сравнению с Unity, разве что полностью бесплатный. Ну да, как бы люди его любят и форсят максимально только лишь за счет того, что он типа такой максимально некоммерческий, свободный продукт. Но... И это от него уже отняли, по-моему, уже точно. Вот это вот его статус некоммерческого свободного продукта. Так как к этому движку уже, по-моему, руку конкретно вот так вот приложили ЛГБТ-сообщество. Теперь это будет гей-движок. Но я отказываюсь от этого движка не потому, что он гей-движок, а просто потому, что он намного хуже, чем Unity. Оказывается. Это так, ремарочка такая. Чтоб не вырвали из контекста вдруг и как-то не этого. Чтоб меня неправильно, ну точнее, чтобы меня правильно поняли, точнее. Как проходит обучение Unity? Да хорошо. Я вам покажу, что сегодня сделал. Давайте сейчас покажу. Потому что максимально заинтересованных людей вот сейчас прям много, как будто бы. Короче, показываю.
Привет, малёрчи. Да. Да не отлыниваю я, не отлыниваю. Сейчас покажу. Во. Сделал, ну, типа вот главное меню. Типа вот rules. Это, ну, еще тогда сделали. Автор. Типа. Вот, еще типа не меняют картинку. Вот. New game. Вот, выбор персонажей типа. Ну, практическая работа была такая. В New Game сделать выбор персонажей, типа правила, автора и всякое такое. Да. Ну все, жди иск в суд. Господи. Вот сейчас бы во время типа обучения таких вот вещей типа бояться. Вот если бы я вот типа такой сказал, блять, мы на этом заработаем бабки, тогда да, я бы тогда напрягся бы, скорее всего. А ты пошли, блять, а ты планируешь изучать C-Sharp? Да, конечно. По-любому. Ну, если я собираюсь дальше по Unity двигаться, то C-Sharp уже обязательно. Как бы. Так. Ага, снизу начинаем. Не будет ли кто-нибудь столь любезен починить проекционную систему планетария? Только что введенная в действие автоматизированная система подвержена, по крайней мере, еженедельным сбоям. Нам пришлось бесчисленное количество раз перерывать работу программы и переходить на ручное управление. Я предлагаю вовсе отключить систему и вновь ввести в действие человеческий фактор. И все будут довольны и счастливы. Белл. Руководитель исследовательской группы. Блин, Белл, походу, очень душный сотрудник. Я бы хотел подать официальный протест против проведения выставки огнестрельного оружия, которую планируете разместить в атриуме. Учитывая напряженную обстановку в мире, мне кажется, что сейчас крайне неуместно восхвалять эти орудия убийства, подманивая ими туристов. Если подразумевалось сделать патриотический жест, то с моей точки зрения цель не достигнута. И я призываю вас изменить свое решение. Белл. Руководитель исследовательской группы. Блин, какая-то Грета Турнберг, серьезно. Ниже краткий список новых преступлений, получаемых нами в 2078 году. Если что-то вас заинтересовало, зайдите ко мне, и мы сможем как обсудить это, так и заполнить в срок стандартную форму заявки на исследование. Все заявки должны быть поданы до 2 октября 2077 года, так что самое время этим заняться. Сверхзвуковой авиалайнер, компьютер обратный, лазерный пистолет обратный. Ну там силовая броня была, кстати. C-Sharp это база. Так, сегодня я увидел прикольное видео в YouTube, там говорил, что с помощью нейронки Bolt можно изучать программирование, ты ему показываешь кусок кода, он объясняет, что это значит. Ну да, чат GPT то же самое делает. Чат GPT то же самое делает. Но будет ли между ними какая-то существенная разница? Не знаю. То есть Bolt и чат GPT. Ну разве что может быть Bolt. Bolt бесплатный. Если он бесплатный и он делает то же самое, что и чат GPT 4 версии, то это прикольно, конечно. Но будем честны, так сказать, бесплатный чат GPT 4 версии тоже типа надыбать легко. А у тебя работает сейчас YouTube? Да. Ребель Nexus активировал награду за 5000 и написал линк. Окейушки. Mr. Sandman.
работы с кодом. И это отличная альтернатива таким инструментам, как курсор, потому что ничего не нужно скачивать к себе на компьютер, все работает онлайн. Вообще, в чем особенности Bolt? Во-первых, простота использования. Bolt позволяет создавать сайты и приложения без навыков программирования. Главное — это идея. Главное, чтобы у вас была идея того, что вы хотите сделать. Без нее получится какая-нибудь шляпа, поэтому нужно подумать перед тем, как начать что-то генерировать. Второе — это автоматизация процесса от создания до развертывания. Bolt автоматически будет писать код, его исправлять и также сможет запустить этот код в сеть для того, чтобы люди перешли потом на ваш сайт, посмотрели, какой вы молодец. И, конечно же, здесь поддержка различных фреймворков и библиотек. Bolt знает много чего, например, какие-нибудь React популярные, там, и множество других технологий, и это позволяет создавать какие-то простые проекты и даже более какие-то сложные. Итак, регаемся на сайте Bolt через GitHub, либо же через свою почту, это уже вы сами с этим разберетесь. Здесь будет максимально такой простой дизайн, окошко ввода промпта, и сюда можно еще также загрузить какие-нибудь изображения, либо же улучшить промпт, если вы совсем, пишете какую-то дичь. Итак, давайте что-нибудь сгенерируем. Но перед тем, как что-то генерировать, вам нужна идея, что мы будем делать. Я думаю, что для каждого будет полезно сделать какой-нибудь лендинг типа портфолио, для того, чтобы показать, кто вы, что вы умеете, и заинтересовать людей, там, заказчиков, каких-то клиентов. Так что давайте сделаем лендинг. И для того, чтобы сделать лендинг, я обычно захожу на какой-нибудь Pinterest и ввожу лендинг пейдж. Здесь множество всяких дизайнов, есть много всяких сложных, но сегодня будем делать что-то простое. Вот этот TikTok-контент, ребята, сейчас происходит. Например, видео, игра, выберем что-нибудь такое. Чат, там вот. Возьмем, скопируем. Вам нормально, ребята? Внимание, и теперь просто напишем «Сгенерируй лендинг пейдж, портфолио для специалистов по нейросетям на основе данного примера». Итак, мы написали запрос, и сейчас bolt.new будет генерировать нам код для нашего лендинга. И посмотрите, как это все работает. Слева у нас будет такое место, где мы прописываем промпт, будем смотреть историю нашей разработки, а справа у нас как раз будет прописан код, и также будет превью для того, чтобы сразу же это можно было посмотреть. И если раньше, до этого, мы, когда пользовались всякими чатами GPT, либо же Клодами, Gemini, мы видели только один код. А здесь у нас различные файлы. Не знаю, как это называется, место, где много файлов. И из-за этого можно создавать что-то более сложное, наверное. Это я предполагаю так. Итак, у нас сайт вроде как готов. Сейчас нам нужно подождать, когда он прогрузится. Посмотрим, насколько это похоже на наш референс. Мы получили что-то такое. Давайте глянем. Окей, ладно, хорошо. В принципе, это можно использовать уже как основу для создания нашего сайта. Дальше мы просто с помощью естественного языка, там на русском либо же на английском, можете прописывать, что здесь нужно заменить и что, допустим, что добавить. Давайте добавим изображение. Нам нужно здесь изображение нашего персонажа. Итак, я прописал, добавь изображение в начале страницы со специалистом, рядом с Published Papers. Вот здесь у нас Published Papers. Давайте улучшим промпт, может быть он что-то напишет более понятное. Окей. Add an image. О, специалист. Ну, в принципе, то же самое я написал, только на английском языке. Окей. И у нас начинает код сам писаться. У нас сейчас здесь обновится, скорее всего, какой-нибудь файл появится с изображением. Ну, туда мы, кстати, будем загружать наши изображения. И, честно говоря, здесь не очень прикольно сделана загрузка изображений именно на сайт. По крайней мере, у меня почему-то плохо работает. Приходится давать ссылку на изображение для того, чтобы это изображение отобразилось на нашем сайте. Просто так, загрузив, не получается. Окей, допустим, мы получили такой результат, но мне не нравится то, что маленькая картинка. Давайте мы напишем, что вместо AI Visualization должна быть картинка нашего специалиста. Окей, смотрим. Да, получилось какое-то изображение, он добавил, но это не совсем мое изображение. Так что давайте загрузим сюда свою фоточку. Для этого нам нужно использовать сервис какой-нибудь, который даст нам ссылку на наше изображение. Я буду использовать IMGDB. Не знаю, как это произносится, наверное, правильно. И сюда можно загрузить какое-нибудь изображение. Давайте, допустим, загрузим фоточку меня. Никогда не удалять. Нажимаем «Загрузка». Не загружайте сюда какие-нибудь свои документы, не советую. После этого
Вот мы выбираем HTML-код полноразмерного со ссылкой и копируем эту всю историю. Дальше просим вместо фотоспециалиста добавь это фото. И буквально через несколько минут, ладно, минут много, через несколько секунд мы увидим здесь мою фотографию, а пока мы ждем, смотрим интеграцию. Мир меняется с невероятной скоростью, и чтобы не оказаться на обочине прогресса, нужно действовать уже сейчас. Хочу поделиться... Наконец-то я получил длинная интеграция результат. была, Смотрите, если что. Минуту на 3, по-моему. Это слишком много. Есть маленькое фото, у меня есть большое фото, и представляете, но у меня здесь еще есть 3 фотографии. Но сюда мы добавим другие изображения. Да, выглядит неплохо. Окей, хорошо. Что мы сюда можем еще добавить? Давайте мы сюда добавим информацию о том, что мы вообще в принципе умеем. Итак, сюда прописал эксперт в Midjourney, Flex, Flexi, Visual Electric, где производство, съемка, монтаж, создание роликов. Я же вижу в этом видео Давайте много... напишем эту информацию на сайт, куда мы ее вставим перед Featured Projects. Сайт? Перед проектами. Добавь анимацию, не вижу прогресса, какие-нибудь интерактивные иконки. То есть буквально вы естественным языком, простым, человеческим, так сказать, прописывайте, что вам нравится, что вам не нравится. Если вам не нравится фон, мы его вообще сейчас заменим, он будет таким пушечным, что вы просто офигеете. Если вам не нравится там какая-то деталь, просто... либо же заменить, либо же убрать и поставить туда большой блок с какой-нибудь интересной анимацией. И все это делается за вас ботом. Пум. Стесняется. А почему 95%? 90%? Ладно, хорошо. Это я плохо, конечно, сказал насчет прогресса, но окей, мы это исправим. Но выглядит, кстати, прикольно. Давайте еще добавим информацию обо мне. Но меня он не раздражает, если честно. Я представляю, с какими не раздражает. Работал с ребятками. Нормально, что-нибудь такое. Итак, смотрим. Опачки, информация. Работал над крупным проектом для форума YouTube. Синергия. Отлично. Просто великолепно. По цветам на самом деле это вообще буквально секундное дело. И, допустим, я хочу вот здесь в проекты вставить сюда какие-нибудь изображения другие. Давайте как раз мы это сделаем с помощью IMGBB. Сюда, кстати, можно загрузить сразу же несколько изображений. Давайте, например, возьмем вот это какое-нибудь. Возьмем какое-нибудь другое изображение. Например, вот это. И какое-нибудь еще. Например, вот это. Загружаем. И просто... Сейчас 3 ссылочки сразу же возьмем, скопируем. Видите, здесь 3 HTML ссылки. И давайте в проекты добавим эти изображения. Кстати, если вас смущает текст на английском, вы можете его исправить прямо сейчас, либо же можете исправить чуть позже, это вообще не проблема. И вот смотрите, у нас появились вот такие вот красивые картиночки. И давайте добавим сюда какие-нибудь ссылки. Например, добавим ссылку на Нихуя Telegram. себе. Например, я хочу, чтобы по нажатию... То есть эта хуйня ему сразу обложку для Ютуба сделала? Ко мне в Телеграм-канал. Кстати, подписывайтесь на Телеграм-канал, там и много всякого интересного. И давайте сюда мы подключим, значит, наш Телеграм-канал, а нажав на эти кнопочки, мы подключим сюда ссылку на ютубчик и внизу еще что-нибудь добавим. Итак, что мы сделали? Мы сделали кнопочку связаться, нажимаем на нее. То есть, которую он сам сделал или которую сделал АИ? Нажимаем на вот эти вот наши ролики, перекидывает нас в YouTube. Здорово. А смотрите, что прикольно. Можно еще также воспользоваться Paint'ом. Вот я здесь нарисовал, типа видео должно быть и QR-код. Давайте мы просто возьмем вот так вот, по-тупому. Ну ты посмотри. Закинем сюда наш шаблон и напишем, что должно быть. У вас буквально секунда прошла, а у меня где-то полчаса, и мой перфекционист внутренний не оставлял меня вообще никак. И я сделал вот кое-что. Посмотрите, как это выглядит. Выглядит это вот так вот, вроде как красиво. И все, главное, с помощью просто текста. Просто текста, скриншотов, картинок, ссылок там и так далее. Посмотрите, как это выглядит. Хоба. Вот это двигается. Прикольно. Связаться можно. Нажимаем. Переходим в Telegram. Отлично. Купить курс нажимаем. Переходим на сайт нейросеть для успешной карьеры. Отлично. Что еще здесь есть? Про проекты, про мои. Про меня немножко. Экспертиза. Смотрите, как выглядит. Работа с чат-ботами. Окей. Проекты. Вот здесь я не доделал текст, потому что просто уже просто впадло. Но нажимаем сюда. Перекидывает на YouTube.
кайфово вообще. Смотрите, что можно сделать. Можно сделать так же. Нажимаешь на кнопочку, перекидывает тебя на видео про как оплатить нейросети. Либо же хочешь, можешь нажать, тебя перекинет в Telegram-бот. Либо же отсканируй, и тебя перекинет в Telegram-бот. Все, оплачиваешь нейронки с кайфом. Обо мне все вот это вот... Блин, как красиво. Я не программист, я не дизайнер. Это вообще для меня вот это вот волшебство. Не знаю, как для вас, для меня волшебство. И все просто прописано текстом, да. Если нужна будет какая-то подробная инструкция, пожалуйста, пишите в комментариях, как я это сделал. Я надеюсь, вам расскажу. Смотрите, еще прикол. Нажимаю вот сюда вот. Адрес скопирован в буфер обмена. Открываем. Оп. Пишем по сотрудничеству, например. Это он Прикольно. просто реально сайт Прикольно. сделал просто здесь промптом. перекидывает нас в Telegram, здесь Сайте перекидывает нас в болт YouTube. этого. Ну и как-то так. И все, навигация везде работает. Вау! И это можно абсолютно легко загрузить куда-нибудь на сайт. Ну как куда-нибудь. Просто нажимаешь Deploy. Нажимаешь Deploy, и у тебя автоматически это все выгружается. И ты можешь эту ссылку прикрепить куда-нибудь к своим портфолио, куда-нибудь отправить, как резюме, так сказать. Ну, портфолио, резюме. Короче, вы меня поняли. Короче, отправляешь там работодателю, либо же там своим корешам похвастаться, какой ты веб-дизайнер, да, без навыков веб-дизайна. И все. Смотрите, все, у нас deployed сайт. Нажимаем Open Website. Смотрим, надеюсь, здесь не будет слишком стрёмно. Вау! Кстати, на фон я изображал Midjourney, просто его также добавил через ссылку. Сказал, на фон мне, пожалуйста, сделай. Где? Все, и он мне сделал. Вот так вот. Все выглядит кайфово. Отправили человеку, он посмотрел. Кстати, я оставлю этот сайт в закрепленном комментарии. Можете перейти, сами посмотреть, потыкать. Как-то так. Это все деплоится на netlify.app бесплатно, но сам сервис не совсем бесплатный. У него есть реальный период, то есть у вас бесплатно будет, сейчас скажу сколько. Бесплатно у вас 150 тысяч токенов в день, да, но в месяц вы можете там всего лишь 1 000 000 токенов воспользоваться. Первый сайт, который я вам вначале показывал, он у меня сделался за 600 тысяч токенов. Типа, ну, по идее, можно там за несколько дней, за несколько попыток сделать его. Да, но вот этот сайт, он был настолько геморный, я решил прям залезать прям полностью, и я потратил на него 3,3 миллиона токенов. Но зато он выглядит прикольно. Да? Но за это, конечно, приходится заплатить. Я купил подписку за 20 баксов. Кайфово. Сделали проект, показали, потом можете на фриланс пойти и сказать, смотрите, я могу делать вот такие вот сайты. Скорее всего, чтобы этот сайт использовать где-нибудь еще, можно же его не только вот на этом хостинге задеплоить. Я уже не понимаю, как по-русски как разместить. Можно также его скачать, я думаю, в болте. В болте можно скачать и у себя на вашем хостинге разместить. Ну, либо же пользуйтесь так. Взяли, отправили. По вопросам размещения пишите ваши комментарии. Я, честно говоря, в этом не особо разбираюсь. Но мне, в принципе, хватает бесплатной вот этой версии, которая вот так вот работает. Работает адекватно, да? Нейронку я оплатил, кстати, с помощью Want2Pay. Ссылочку тоже оставлю в закрепленном комментарии. Ну, либо же переходите на мой сайт, можете посмотреть ролик, видеогайд, и также можете отсканировать QR-кодик. Как-то так. Если вас это не впечатляет, меня безумно впечатляет. Я не знаю, вы, видимо, это не впечатлительны. Но меня безумно впечатляет то, что я смог вот это вот, ну, такую красоту сделать. Ну, мне красиво. Возможно, здесь по дизайну есть, конечно, косяки. Веб-дизайнеры мне скажут, ты вообще лох. А я скажу, да мне пох. Я не умею вообще это делать. Но с помощью нейронки изи вообще. Изи. Может быть, какую-то теорию дизайна нужно изучить, а потом взять и монетизировать этот навык создания сайтов. Ну, помимо сайтов здесь можно также и приложения делать. Ну, типа игры всякие и так далее. Это вас вообще не сковывают рамки создания сайтов. Вы можете делать всякое. Можете сделать веб-приложение, можете сделать веб-ап, например, для Телеграма. Ну, хотя, все, что угодно вы можете сделать, потому что здесь под капотом Claude 3.5 Sonnet New, а он способен на многое. Вот. Если вы продвинутый юзер, здесь есть терминал, всякая вот эта вот движуха, шлепина, вы везде можете вот так вот выделить и спросить, что это значит. Взяли, спросили, что это. Просто что это.
и потихонечку можете изучать, изучать языки программирования. Вы можете обучаться, просто купив, даже не покупая подписку. Вы можете даже на бесплатной этой движухе, на бесплатном тарифе изучать программирование с болтом. Как бы это смешно не звучало, но болт вам поможет во всем, связанном с разработкой чего-либо. Ну, в общем, как-то так. Надеюсь, ролик был полезным. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если нужны какие-то более подробные инструкции, пишите. Понял. Ну, это... да. Интересно. Если показать подобное видео какому-нибудь... Не, ну вообще, если это видео увидит какой-нибудь хер, а-ля... Ну, кто, да, скажем... Короче, представьте себе, вот есть какой-то чел, который постоянно заказывает и пользуется услугами разработки сайтов. Он увидит это видео и считайте, какой-нибудь дизайнер лишится работы. То есть, по сути, эта тема довольно-таки такая, да. Эта тема отберет работу у многих способных дизайнеров. Но в то же время все, конечно, от человека зависит. Вот он говорит, что ему пришлось потратить сколько? Ну, дохуя, да? Попыток для того, чтобы сделать нормально. Цена и цель, да. Ну, в принципе... Ну, это круто. Круто и тревожно, что сказать. Нормальный человек не будет заказывать у человека, который через это делает лендинг, заказывать сайт. Это, если честно, я не пойму даже людей, которые заказывают тех, кто на тильде, блядь, делает их. Гораздо легче нанять того, кто напишет за 25 баксов тебе такой лендинг без попыток нормальный сразу. Но тут опять же вопрос времени. Как долго будет делать человек вот этот вот самый лендинг? Как это долго будет у него происходить все? А тут считай, ну, за сколько он справился? Говорит, дней 2, типа. Или меньше. Опять же, все зависит от усидчивости. Я уверен, что можно вообще супер быстро эту хуйню провернуть. Очень быстро сделать сайт. Сидя вот так вот промптами дрочить. Блин, ну это жестко. Это очень жестко. Сайт-то на самом деле вот типа выглядит довольно-таки неплохо. С визуальной точки зрения. Насчет функционала и его типа... как это сказать? Насчет функционала его багов и там прочее, ну, непонятно. Непонятно. Щупать надо все-таки. Может, действительно будет надежнее и лучше, если ты наймешь человека конкретного, который, ну, разбирается в этом и сделать тебе, ну, по-человечески все. Стоит выявить риски данных сайтов в плане того, что ты такой, допустим, для чего-то серьезного берешь и делаешь сайт, а оно раз и у тебя, ну, ни с того ни с сего возьмет и крашнется, сломается, потому что где-то там у тебя, ну, кривой код сайта или еще что. Изучать на этот момент. Весьма интересно. Я каждый день открываю подборку из Adventure Time, где говорят хак, но цензуры, и каждый раз смешно. Хак, цензура. Но Adventure Time вообще такой интересный мультик на самом деле. Очень любили
его смотреть с женой. Ну, он уже весь, ну, вроде как закончился. Хоть там и есть этот, как его, приключения Фионы и Кекса. И вроде как там все прикольно. Может, гляну как-нибудь, кстати. Сейчас иногда аниме смотрю всякое. «Семью шпионов», например, смотрю. Посмотрел его тоже. Че, как прикольно? Концовка «Времени приключений» такой грустный и очень хороший. Норм. Окей. Надо будет как-нибудь сесть. Блин, надо, короче, ребята, просмотровый стрим устроить какой-нибудь. Сесть и что-нибудь посмотреть. Интересно, как долго ждать, когда до программирования доберут, смогут ли нейронки до профессионального уровня программировать? Но они как бы уже программируют, но порог ошибок и всякого такого, типа, он дохуя высокий, типа. То есть под контролем, ну, разбирающийся в системе человека, можно с помощью нейронки быстро что-нибудь спрограммировать. И даже практически без ошибок. Но так, чтобы сама нейронка как конкретно сама программировала, ну, по-моему, такого вообще в принципе нет. Ну, так, чтобы ты, например... Один Токарев 1 активировал награду за 5000, написал Лин. Так. Сегодня видосики. Кайф. Нашел, куда проебать баллы. Jake, hurry! Is he crushing you, man? No, he's just me gently. Fuck him. Please, man, if you're gonna Fuck me him, again, don't make it as hard as you me last night. I didn't you last night. Yes, you did. My love handle still hurt. Now, I want you to think about a cactus. How would that feel? Prickly and painful. Good, good. You're doing great. Cool. So, can I the cactus now? No, you can't anything. But that poor cactus. It needs me. Finn, say something to reassure me. Your mom. Huh? What happened? Jake, what happened to me last night? You everyone. No! There he is! Cinnamon bun, wreck me out. I'm not supposed to. Don't you wanna? I can't, man. Not even a little one. You wanna? Yes! Mary! Come on. Which way's the turn? Didn't even tell me its name. What? А чё так жестко подходит? Это везде же. Yes, fuck me. Такое ощущение, что реально, типа, создатели закладывали такой, типа, смысл во все это. Очень подходит. Нихера тут крови. Жилые помещения используют революционную систему автоочистки «Пылосос». Пылосос. Для семей с маленькими детьми. Забудьте о вениках. Пылосос, ёпта. Матери по достоинству оценят нашу кухонную систему Кулинар 3000. Ням-ням, даже здесь пахнет булочками. Кайф. Вам
скучно? Взбодритесь. В нашем салоне Веселотрон найдется все для самых разных вкусов. От новейших голофильмов до классических симфоний. Еще одна новинка от Voltec. Вас беспокоит безопасность? Наши видеокамеры Super Glass позволяют смотрителю убежища видеть вас в любой момент. Гарантия безопасности вашего будущего. Если все-таки ядерная война случится, вы можете быть спокойны. В убежище от Voltec вашей семье ничто не угрожает. Надеемся, вам понравилась экскурсия. Еще больше информации можно найти в брошюрах, которые раздают наши гиды. Прикольно. Ёб твою мать. Да, блядь, не убивай! Слава богу, все позади. Кстати, так непривычно смотреть на лого Ютуба. Это было более розовый, чем его. Так, подожди, что? Но более розовая. Серьезно? Ты о чем? Более розовым его сделали? Не, прикинь, не замечал даже. Любопытно. Ну как-то не настолько, я как-то вот... Как будто бы нормально, типа. Пойдет. Ракета Дельта 9. Информация о ракете Дельта 9. Ракета Дельта-9, разработанная ЮСА в 2020 году, была последней из ракет с экипажем на борту, доставляющей наших отважных американских астронавтов на Луну. Дельта-9 использовалась почти 15 лет, а затем была приспособлена для военных целей путем размещения ядерной боеголовки на месте командного и приборного отсеков. Дельта-9 участвовал более чем в 77 успешных запусках, что сделал ее одним из наиболее значительных достижений в США в области ракетостроения. Одноступенчатая ракета плод трудов ученых ЮСА оснащалась отделяемым командным или спутниковым модулем. Силовая установка представляла собой модифицированный вариант ядерно-электрического двигателя, то есть при запуске мощный электрический разряд использовался для инициации ядерной реакции. Командный отсек был защищен от радиации при помощи массивного титанового ванадиевого космический летательный аппарат мог служить домом для 2 астронавтов на 24 дня. Самый длительный космический полет Дельта-9 — 17-дневная экспедиция на Луну под кодовым названием Зевс-12. Охуеть. Они просто типа взяли и... Взяли и сделали из космической ракеты ядерную ракету. Жестко. Да, это жестко. Здесь небезопасно. Не, ну, как бы да. Теперь и теперь таймлайн к концу развит придет.
А, вот это я замечал, да, я такой... Но это буквально недавно случилось. Да, таймлайн, он типа розовым становится. Ну это прям... Это бросилось в глаза, да, но... С тех пор, как возникло человечество, оно было охвачено ненасытной жаждой знаний о Вселенной. Чтобы понять, почему людей так влечет океан мира, мы отправимся в путешествие. Сядьте поудобнее и приготовьтесь покинуть нашу планету. Мы отправляемся в звезды. С тех пор, как возникло человечество. Отправимся в путешествие. Сядьте поудобнее и приготовьтесь покинуть нашу планету. Мы отправляемся в звезды. С тех пор, как возникло человечество... И тут тот говор такой: ебать, я сделаю Starfield нахуй. Дальний космос в фактах. Ну-ка. Факт первый. Планета Юпитер в 1000 раз больше Земли. Окей. Факт второй. Внешние слои Солнца испытывают дифференциальное вращение. Если экватор совершает оборот за 25.4 дня, то области близ полюсов за 36 дней. Нейтронная звезда обладает невероятной плотностью. В действительности она весит в триллион раз больше, чем свинец. Это значит, что кусочек нейтронной звезды размером булавочную головку весит как большое здание. Охуеть. Если бы мы послали сообщение кому-нибудь с планеты, принадлежащей ближайшей к нам в Солнечной системе Альфа Центавра, которая находится в 4,4 световых лет от нас, то мы бы ждали ответа 8,8 лет. Он же его до покупки Fallout хотел сделать, но решил выкупить и сделать третий Fallout. Так был фанатом. Так и был фанатом, эту франшизу уже знали. Ну, не, вот справедливости ради я скажу такой момент, что в принципе третий Fallout нормальный, хороший по сравнению с первым и вторым Fallout'ом. Сейчас объясню почему. Ну, типа, на самом деле третий Fallout слаб чисто разве что какой-нибудь сюжетной темой, скорее всего. Или может быть атмосферой, там, знаешь, типа. Тут на вкус и цвет. Просто, как по мне, на фоне первой, ну, как это, не на фоне, а скорее по сравнению вот с первым и вторым Fallout'ом, третий Fallout сильно занижают. Несправедливо как-то не занижает, я бы сказал даже. К примеру, в первом и втором Fallout'е ролплейный отыгрыш, он шел таким образом, что чтобы понять, что ты действительно используешь тот или иной навык, который у тебя есть, ну, например, супер очевидно, что у тебя савант только при нулевом интеллекте становится понятно, когда ты, допустим, создаешь такого персонажа. И ты такой, типа, нихера себе, типа, что я реально всю игру так буду говорить. И таким же макаром, например, если ты делаешь нормальный интеллект и просто нормальную харизму и все вот типа стандартное, то все диалоги стандартные. Ну, допустим, если ты красноречие ставишь на высокое и типа начинаешь с самого начала, то там появляются другие какие-то диалоги. А проверить все это вот типа 1-2, ну такое себе. И
как по мне, это дохуя огромный минус в том плане, что применил ты вот навык красноречия или навык по интеллекту, там, силы, там, медицины и там прочее, там, ну, по крайней мере, в диалоговой системе непонятно вообще. Там нет такого совершенно. То есть можно лишь догадаться по самому тексту, что у тебя там сейчас применяется. Ты сейчас типа научную хуйню типа толкаешь или типа какую-то остроумную хуйню в план убеждения типа используешь. Что-то в этом роде. То есть у нас здесь, по крайней мере, в этом плане есть типа плашка красноречия, наука, интеллект или еще что-то там прочее. И от этого у тебя типа складывается такое ощущение, что ты молодец в плане того, что ты прокачал этот навык, и он тебя здесь, ну, прокнул и вообще, ну, сработал. И это довольно-таки прикольно. В плане доставления каких-то приятных таких ощущений Fallout 3 намного больше дает, чем первый и второй Fallout. В первом и втором Fallout ты разве что, ну, можешь просто додумать какие-то интересные вещи. Не более того. А по факту все там, ну, такое. Не то чтобы абстрактное, но именно того, что типа вся информация подается нам с помощью текста и минимального визуального ряда, ты много чего додумываешь, и она кажется реально типа, ну, прикольной во многом. Я пытался сыграть второй Fallout, несколько раз не получалось. Ну, я прошел первый и второй Fallout. И справедливо могу сказать, что третий Fallout намного лучше них двоих, именно в плане типа заставления фана, именно в плане того, что тут RPG составляющая, она намного лучше практически и так далее. Но разве что, чем плох третий Fallout, именно тем, что тут вот, например, есть огромный минус между первыми двумя Fallout'ами и третьим Fallout'ом, именно в том, что ты не можешь осматривать вещи. Ну, в плане получить какую-то текстовую информацию о той или иной вещи. Какое-то мнение от самого вот этого вот персонажа типа, получить. В первом и втором Fallout'е это было. И ты мог делать какие-то те или иные выводы за счет маленькой информации о вещи. И ты мог сделать вывод, ну, например, то, что ты можешь применить к нему какой-то навык. Здесь же этого нет. В угоду, точнее не в угоду, а скорее по причине того, что движок говна. То есть ты не можешь тыкать во все подряд и типа нажимать, осмотреть. Ты не можешь тыкать во все подряд с помощью навыков. И это как бы хуёво максимально. Если бы я типа, например, хотел бы осмотреть какой-нибудь там генератор и там прочее, было бы намного прикольнее и так далее. Я думаю, в данном движке это было бы реализуемо довольно-таки. Но они решили пойти по совершенно какой-то ебанутой хуйне, вот именно в четвертом Fallout. Сделать какой-то калич полнейший. Ну, я имею в виду эту хуету со строительством. Они могли бы сделать, типа, так, развить эту вот тему спешала и применение навыков. Вот именно в этой теме надо было идти. Например, допустим, ты, ну, бредешь по какому-то подземелью, там, типа, техногенному, так сказать, убежище, например, какого-нибудь. Видишь там всякие разные генераторы, и ты можешь, типа, их осмотреть на предмет, можно ли их починить или разобрать, в плане того, что какие-то ценные предметы оттуда вытащить. А не так, что ты просто перешел в режим, сука, строительства и просто дезинтегрировал эту хуйню вообще. Блин, что за бред вообще? Или можно было бы как-то иначе там все это сделать. Ладно уж, типа, если ты делаешь эту вот тему со строительством там прочее, то применение навыка науки и ремонта можно было бы применять по какие-то техническим, ну, таким вот штукам, так, чтобы, типа, изучить, осмотреть, то есть там у тебя какой-то прогресс-бар шел бы изучение, освоение
этого предмета, так сказать. И ты мог бы его потом сам создать, так сказать. Ну, например, я хз. Но нет, они решили просто, ну, не знаю, полный бред сделать. Короче, они совершенно не туда воюют. И на самом деле вот эта вот тема со строительством, она капец какая неуместная вообще в этой франшизе. В принципе, я не знаю, вообще в принципе. Ну, было и было. Но потом, что прикольно, после третьего Fallout они такие, типа, Obsidian отдают возможность создать игру, и они за год делают New Vegas, который, блин, намного лучше. Именно в том плане, что они вот эти вот моменты ролплея конкретно подтянули. Вот здесь оно типа такое, а они прям такие взяли и, ну, насколько это возможно, сделали практически идеальными. Дали бы им еще, типа, ну, сделать, или конкретно бы взяли бы в пример и, ну, как бы это сказать правильно, сделали бы работу над ошибками и сделали бы, как Obsidian делали, то, ё-моё, четвертый Fallout был бы такой охуенный. Учитывая то, что он был и так довольно-таки неплохой в плане стрельбы и всяких такой, ну, всяких таких вещей. Стрельба там вполне себе окейная была. Вот если бы она еще была, типа, прям хороша. В ролевой составляющей. Но нет, они такие просто решили. Эти говноедам будут рады диалогу в системе из 4 вариантов. Сарказма, да, нет, и справки. Пиздец просто. Ну, типа, одну из лучших RPG франшиз они такие берут и делают, ну... Ну, делают это, типа. Это пиздец. Как-то со временем вот реально примиряешься с теми или иными, типа, моментами. Но именно вот эта вот тема Fallout 4, ну, невозможно с этим примириться вообще никак. Разве что, ну, действительно, ты начинаешь замечать, что... В принципе, стрельба приятная, гулять, стрелять, лутаться хорошо очень. Но не более того. Не более того. Я просто надеюсь на то, что Microsoft другой студии поручат делать Fallout игру. А беседку просто, ну, не знаю. Ну, пускай сидят и дрочатся со своим этим свитками древними, нахуй. Так, вот тарелку слонохода активировать транслятор. Угу. Level up, видимо, я получил. Нет? И чё? Я получаю чистый. Эй, народ столичной пустоши! Вы меня слышите? Ура! Сигнал не остановить, детка! Дамы и господа, мальчики и девочки, готовьтесь удивляться, поражаться и восхищаться! Я Три Дог Найт, ваш мастер церемоний! Вы слушаете рассказы о приключениях смельчака Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. Сегодняшняя глава называется «Бойня у супермутантов». Да. Это тучи слюнтяев из Парадис сполз за нами бегать. Вроде как это последний, шеф.
Итак, мисс Чейз, как так вышло, что вас задержали работорговцы? Друзья называют меня Пенелопой. Скажем так, работорговцы не в большом восторге от людей, которые мешают их караванам. А когда я говорю мешать... Эй, ух ты! Возвращение блудного героя! Больше смелых женщин со взрывчаткой. Расскажи, Пенелопа, куда ты теперь? Ну, было очень приятно помочь светлой стороне. Слушай, это тебе спасибо. Тирании нанесен сокрушительный удар. Теперь голос новостей галактики снова разносится по столичной пустоши. Эдему с мутантами теперь придется нелегко. Но пока я не запустил программу, наверняка тебе захочется узнать об отце. Стример. Мне его так не хватает. Ну да, куда пошел папа? Когда твой папа был в этих местах, мы с ним немало говорили. Он тот еще перец. Почему мне делали, Он как все будто я говорил про савант, какую-то нахуй, блядь? научную мумбу-юмбу, в которой я ни черта не понял. Какой-то проект «Чистота». Еще он сказал, что навестит доктора Ли в Ривет-Сити, а потом ушел и очень спешил. Ну тогда мне пора. Прощай. Слушай нашу волну и береги себя. Это я вытащил вас из того небольшого положения. О, ну хватит. Небольшого. Ладно. О, ну хватит, старик. Давай не будем утомлять прекрасную мисс Чейз этими древними подробностями. Даже не знаю, смельчак. Вот, к примеру, твое имя. Мне больше нравится Херберт. А почему? Шеф, там вроде малыш плачет. Где? Малыш плачет. Это в тех развалинах. Это точно, старик. Придержите вопросы, мисс Чейз. Если мы переживем этот день, я, может, на них и отвечу. Не забывайте настраивать приемники на нашу волну, чтобы услышать о новых увлекательных приключениях смельчака Херберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. А теперь послушаем музыку. I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your Дверь Стейли. Ну-ка. In my heart I have a desire. По-моему, мы что-то это не то сделали. Интересно, а Аргайла и Гуля Хэшвуда покажут в сериале? I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. Ну, интересно. Там много чего должны показать. In my heart I have but one. Меня вообще сериал, в принципе, удивил тем, что он такой довольно-таки каноничный оказался, что ли. Один из новых иммигрантов на прошлой неделе. I've lost all ambition for Довольно worldly неплохой. acclaim. На корабле вода немногим лучше. Если к нам вскоре не станет поступать чистая вода, все мы кончим тем же. And with your admission that you feel the same. Показали хаос. The goal I'm dreaming of. Послушайте, Доктор доктор Зиммер, мы это уже проходили. Мы не знаем, где ваш Доктор беглый Ли. робот. И не хотим знать. Наши лаборатории решают реальные проблемы. Сколько раз говорить? Посторонним вход воспрещен. Хоть кол на голове. Это ты? Господи боже, ты просто вылитый он. Ты сын Джеймса, да? Что ты здесь делаешь? Вылитый он. Да, мне лицо очень похоже на... Ну, то есть, реально, наши лица ни с кем не спутаешь. Я довольно специфичного человека создал. Вы знаете моего отца. Кстати, откуда вы знаете?
узнаете моего отца. Вы видели его? Да, конечно. А разве ты не знаешь, кто я такая? Видимо, Джеймс тебе не говорил, как похоже на него. Я доктор Мэдисон Ли. Я работала с твоим отцом много лет назад. И с твоей матерью тоже. Прости меня. Все это было очень тяжело для меня, когда твой отец вдруг объявился через столько лет. Пойми, пожалуйста, все мы давно отошли от этого. Проект «Чистота», наша работа, все, что было, все это в прошлом. По крайней мере, для нас. Так, расскажи мне проект, над которым вы работали с моим отцом. Мы называли его проект «Чистота». Что ты хочешь узнать? Цель? Цель была очень проста. Чистая, свежая вода для всех. А. Такая простая идея и такая невозможная. План был в том, чтобы построить сооружение, которое разом бы очистило всю воду в приливном бассейне. Ни радиации, ни грязи, просто чистая вода. Просто Охуеть. дело оказалось сложнее, чем мы думали. Так, почему проект не заработал? Мы отработали основные принципы. Мы хорошо изучили научную базу. Но радиация в этом районе настолько велика. Лабораторные испытания прошли с блеском. Но каждая попытка воссоздать процесс в крупном масштабе заканчивалась ничем. Может быть, у нас больше времени или ресурсов. Что случилось? Почему свернули проект? Ты. И не просто ты. У нас и так было больше проблем, чем мы могли решить. Но твое рождение переполнило чашу. Блядь. Твой отец решил, что ты важнее нашего дела, и ушел. Он бросил нас всех. После Что за его пиздец, ухода реально? братство решило, что на нас не стоит Ебать, тратить он силы. конченый, нахуй. Лишившись их защиты, мы Вау. вынуждены были бросить очиститель. Не, ну, блядь, конечно, он такой интересный человек, блядь, такой. Ну ладно он, нахуй. А вы чё, без него никак не могли справиться? Что за бред вообще? Ладно. Так, что тут делаете? Это научная лаборатория Ривет-Сити. У нас ушли долгие годы, чтобы обустроить ее, но мы неплохо справились. Наши работы по портативным термоядерным элементам и гидропонике идут неплохо, пусть и не всегда по графику. А где батя? А ты нет? Я думала, это он тебя сюда послал. В таком случае, почему ты не в убежище? Джеймс сказал, что оставил тебя там. Мне пришлось уйти из убежища, чтобы найти его. Блин, вы видите эти диалоги? Короче, знаете, какая еще проблема у беседковских фоллаутов? Короче, штука в том, что первый и второй Fallout, благодаря их вот такой вот, ну, внешнему виду, я бы сказал, довольно-таки серьезный и абстрактный, и каждый человек, я уверен, ну, воображал там те или иные моменты вообще в игре, которые происходили, ну, таким брутальным, серьезным образом. А беседковская вот эта вот Fallout тема, она как будто бы, знаете, это как будто бы Лего игра, типа, она выглядит, сука, несерьезно, она выглядит как, ну, чисто мультяшка, и потом вот эти вот всякие разные диалоги, которые вот происходят вообще вот в беседковских фоллаутах, ну, как бы, да, я играю за 19-летнего парня, но, блин, ну, сука, как бы, почему 19 лет так, ну, тут серьезно? Почему они решили, типа, 19 лет сделать эти беседки? В угоду своего развития или как вообще, не понимаю. У них сценарист, типа, молодой, или не хотели молодую аудиторию, типа, привлечь побольше? Скорее всего, так. Скорее всего, они хотели просто молодую аудиторию привлечь. По-любому. Но сама идея того, что, типа, ты пиздюк, и проживаешь свою жизнь до какого-то возраста в убежище, прикольно, но, блин.
Даже в этих вот, в первых и втором Fallout, там возраст персонажа, которого ты создаешь, всегда по умолчанию стоит типа на 25 лет или 22, или на 21, я точно не помню, где-то так. Ну, то есть ты возраст смог себе выбирать. Тут еще вот такая проблема, да. Довольно-таки фиксированная история у беседки. Всегда. Фиксированная именно в плане, ну, типа... Тебе дают персонажа определенного возраста, тебе дают персонажа с определенной конкретной какой-то... не то чтобы истории, но такой, типа, я хз. Психологический портрет у тебя уже готовый, твоего персонажа. То есть ты не полностью не ролплеишь никак. Ты, блядь, пиздюк 19-летний и полная хуйня какая-то, типа. А New Vegas хорош тем, что ты там, блядь, уже какого-то, типа, чувачка играешь, который уже живет какое-то определенное дохуя время, типа, он прям работает, он курьер. Зрелый человек. И, соответственно, там, типа, диалоги довольно-таки такие нормальные. Так, пришлось уйти из убежища, чтобы найти его. Вот как. Мне казалось, он хотел от тебя прямо противоположного. Да Что меня ж, убили здесь потом. ты его не найдешь. Он уже ушел. А куда он ушел? Твой отец настаивал, чтобы мы возродили проект «Чистота». Я пыталась объяснить ему, что прошло слишком много времени, ничего не получится. Разумеется, он не послушал. Решил Да. доказать, что у него получится, и отправился в старую лабораторию. Мне очень жаль. Я не знаю, что еще сказать. Но его там не было, да. Я знаю, что он ушел туда. Может быть, там найдется что-нибудь, что подскажет, что он затеял. Тебе удалось найти какие-нибудь заметки? Джеймс всегда делал заметки. Звуковые дневники, голозаписи, что-нибудь такое. Вернись и поищи что-то подобное, если так хочешь его найти. Ну окей. Нас поговорили. Пизду. Слушайте сюда, дети мои, это важно. Дружеское напоминание всем расистам. Ребята, кули тоже люди. Дети мои, Так, кули это обычные люди, которых радиация искалечила нас. ну да, проект «Чистота». Доктор Ли спасает людям жизни, а ваше постоянное вмешательство мешает ее работе. А теперь прошу вас, отойдите. Уверен, что милый доктор изумительно проводит очистку воды. Но знали бы вы, что поставлено на карту. Заложенная в этом андроиде технология... А, вы бессмертные, лол. Эй, ты там! Ты что такое? Что-то вроде лаборанта? Ну и вот, например, уебищный мне не говорите, момент что там на вашей беседки. Тайны и капризы. Бессмертные NPC, которые ломают рельсы сюжета. Точнее, бессмертные NPC, которые обеспечивают безопасность рельсам сюжета. Так будет правильно сказать. Вот за это тоже, типа, довольно-таки сильно хейтят вообще третий Fallout. И я бы сказал, довольно-таки справедливо, да. Во втором и первом Fallout такого как будто бы вообще, ну, не то чтобы нет, но желание вдруг внезапно ёбнуть кого-нибудь, ну, не возникает вообще в принципе.
Блин, ну и дерьмо. Журнал проекта частота. Так, вагоны. Пароль вагон. Гидропонические исследования. Гидропоническая система Revit функционирует нормально после всей нашей исследовательской работы. Этого было нетрудно добиться. Небольшого количества производимой нами чистой воды достаточно для выращивания основных продуктов питания. Все еще нет продвижения в тестах по очистке больших масс, а повседневная рутина поломки, ремонта, обслуживания не заставляет времени на новые эксперименты. Ясно, что Revit City не может стать площадкой для дезактивации больших объемов. Здесь просто нет инфраструктуры, а создавать ее слишком хлопотно, чтобы можно было увлечь этой идеей других членов совета. И это в том случае, если бы эксперименты были удачны. Протокол заседания совета. Так. Председатель по науке доктор Мэдисон Ли, председатель по делам граждан населения Беннон, председатель по безопасности Харкнесс. Частые ремонты моста постоянно тянут деньги из бюджета. Рассматривался вопрос о постройке стационарного моста, однако было решено, что это чересчур рискованно, учитывая возможность нападения извне. Беннон предложил ввести налог на проход по мосту для пришлых, и предложение не прошло. Гидропонические исследования идут по плану благодаря усилиям доктора Ли и ее команды ученых, однако частые сбои в работе системы на постоянно требуют ремонта. Ли предложила привлечь еще ученых из Тенпенни Тауэр и подземелья. Предложение не прошло. Как и раньше, продолжаются попытки очистить нижние уровни от болотников. Харкнесс и охрана сдерживает их. Распространение даже периодически вовсе избавляются от них их присутствия, но животные продолжают гнездиться в окрестностях и представляют собой постоянную угрозу для города. Беннон предложил закрыть доступ к нижнюю носовую часть, и предложение не прошло. Харкнесс предложил выделить средства и снаряжение для операции по истреблению болотников. Предложение принято. Доктор Ли удалилась раньше для надзора над экспериментом по гидропонике. Собрание кончилось. Так, у них проблемы с болотниками, значит. Не нравится мне это место. Да тебе ничего не нравится. Да блин. Так. Престон. Пациент. Так, погоди. Нет. Гостиница Уизерли. Мистер Бекингем. Добро пожаловать в гостиницу Уизерли. Мистер Бекингем, к твоим услугам. Сколько за комнату? Всего-то 120. Ебать. Погоди, давай поторгуем. Не, ну как бы у меня деньги есть, но все-таки надо быть реалистами и знать цену. Отличать такие моменты. Компонент двери. Блин, не знаю, это квестовый предмет или нет. Ну, вроде нет. Очищенная вода 8, кстати. Вот это говно мне не надо. Мне нравится это место. Ну да, такое прикольное. Блин, что-то я переборщил с противопехотными минами. Давай, наверное, нет.
Так, номер Зиммера. Дверь в номер очень сложно. Ёбаный рот. Да в смысле? Ну, типа моя хата, да? Моя кровать. Ну, в своей этой кровати, если я буду спать, то ничего страшного, я надеюсь. Говорят, городской совет установить поручни. Номер сестры. Рынок Ривет-Сити. Блин, заколка кончается. Вот и не надо лезть не в свое дело. Не лезь ко мне со своими проблемами. Закрой дверь с той стороны. Чего, блядь? А чё так много хейта, я не понял вообще. Что за говно? Типа они все еще закрыты? В этом причина. Ты времени даром не теряешь, я гляжу. Все время задаешь вопросы, расследуешь. Ну так что? Ты какой-то дознаватель? Наемный детектив? Или у тебя личные счеты к бедному андроиду, который мечтает только об одном, чтобы его оставили в покое? Пожалуйста, скажи. Я очень хочу знать правду. Ты кто такая, блин, черт возьми? Не, ну давай, блин, типа... Слушай, кем бы он ни был, я хочу помочь. Так, если это правда, то первым делом тебе следует прекратить свое расследование. Больше никаких расспросов и никаких поисков. Организация, к которой я принадлежу, помогает таким, как он, бежать из рабства в Содружестве. Мы помогаем им исчезнуть, понимаешь? И что ты хочешь? Ты правда хочешь помочь? Вот, возьми. Это внутренний компонент того самого андроида, которого ты ищешь. Не спрашивай, откуда он у меня. Отдай его доктору Зиммеру в Ривет-Сити. Скажи ему, что андроид мертв, а это снято с трупа. Он тебе поверит. Сделай это, и Зиммер вернется в Содружество и оставит беднягу в покое. Сделай это, и ты спасешь человеку жизнь. Мне нужно знать что-то еще. Просто пойми, что этот андроид сейчас практически человек. Он выглядит как человек, ведет себя как человек. Он верит, что он и есть человек. Но даже если нет, даже если он машина, он способен мыслить и чувствовать. Как видишь, его душа такая же человеческая, как у нас с тобой. Это личность, а он личность. Заслуживает шанса на свободу. Прошу, если у тебя осталась хоть капля порядочности, не отнимай у него этого. А что за организация? Мы называем себя железной дорогой. Наша задача — освобождать и спасать синтетических гуманоидов. РЖД. Андроидов, как их обычно называют. А как насчет рабов людей? Вы им тоже помогаете? Да, если можем. Но на пустошах и без нас есть кому бороться с рабством среди людей. Ясно. А у наших братьев-андроидов есть только мы. Можно мне присоединиться к железной дороге? Вот что я тебе скажу. Отдай эту деталь Зиммеру и скажи ему, что андроид мертв, и можешь считать себя членом нашей организации. Если я помогу тебе, что я с этого получу? Конечно. Если поможешь мне, и вместе со мной андроиду, Господь и вся Вселенная тебя возлюбит. Можно ли желать большего?
Это медицинское учреждение. Пожалуйста, не тревожь моих пациентов. Я уже рассказала тебе все, что знаю. Не понимаю, что ты до сих пор тут делаешь? Чат будет уважать. Сделай добро. Расскажи мне побольше о моих родителях. Думаю, что да. Я работала с ними несколько лет до тех пор, пока твоя мать не умерла, а твой отец не решил уйти. Что еще ты хочешь узнать? Почему умерла моя мать? Что случилось? Осложненные роды. Никто из нас этого не ожидал. Мы оказались не готовы. Пойми, все, что у нас было, древнее оборудование, собранное по кусочкам. Мы сделали все, что смогли. Стимулятор, сука, вообще не вяжется же, блядь. Как она могла умереть? Вы могли просто вколоть стимулятор. Блин, это вообще даже типа не рофл, не шутка, нихуя. Это бы ее, спасло бы и все. Это было вот буквально даже вот в этом втором Fallout. Конкретная работа типа, стимулятора показывалась торговцам. Как? Да ебать, стимулятор он работает таким, ебейшим образом, что он заживляет ткани и вообще, помогает регенерации организма просто безумно. То есть он буквально любое кровотечение, ранение закрывает, спасает и все в таком духе. Во втором Fallout там был один момент, когда мы оказываемся в деревне Усулика. Там можно помочь его деревне совершить одну сделку с торговцем из большого города. Торговец приходит, там приносит типа где-то 2 ящика со стимуляторами этими, их типа овер дохуя. И тот говорит, что смотри, короче, это стимулятор, и он работает следующим образом. Подзывает к себе охранника своего, который охраняет его караван, и тот подставляет свою руку. И этот торговец такой берет ножом, короче, хуярит ему руку, жестко вспарывает его. И короче, главный герой и вот этот вот самый представитель деревни убеждается в том, что ранение настоящее и нож довольно-таки острый. И тут же этот самый, торговец берет и вкалывает этот стимулятор ему в руку. И рука заживает, короче. И все заебись у него там. И он такой говорит, все, вот. Таким образом работает стимулятор. Типа, имеется в виду, он буквально может спасти вас прямо во время боя, если вы захотите вдруг сразиться с другими там какими-то там, не знаю, типа, племенами там прочее. Короче, действенная жесткая хуйня, типа. Я вот не понимаю именно такого. Если это, стимулятор буквально может спасти тебе практически оторванную руку, там, типа, дыру в животе и там прочее, так далее, то какого хуя они не могли вколоть просто, женщине, которая просто родила, вот. И все. Женщина, которая только родила, и она была на грани того, чтобы умереть, потому что у нее что-то там не то. Стимулятор ее спас бы 100%. Ну это ебать какая большая, типа, сюжетная дыра. Вот именно в такие моменты, типа, портят впечатление от третьего Fallout, потому что она сделана от беседки. Вы не были готовы. Моя мать умерла. Ладно, И мне очень жаль, что так получилось. Боюсь, изменить прошлое не в моих силах. Про мать расскажи. Да, твоя мать, она была хорошая женщина. И была очень предана делу.
Твой отец очень ее любил. Когда она умерла, это была трагедия. Она так ждала тебя. Заебись рассказал про нее. Просто, блин, супер понятно, кем она и чем она была. Джеймс? Он был одержим идеей. Хотел изменить мир. Впрочем, все мы тогда такими были. Для него в мире существовало две вещи. Проект «Чистота» и твоя мама. Когда она умерла, по-моему, он просто сдался. Я знаю, он хотел уберечь тебя, но мне кажется, он еще и убегал от воспоминаний. А где мы родились? Но, по-моему, вообще? он так и не смог совсем похоронить Насколько я эту идею. понимаю, мы родились Честно вообще говоря, даже... я с трудом верю, что он не в терпел убежище, столько времени а и только где-то- сейчас вернулся. Блин, и вот это вот максимально тупая хуйня. Я не понял. Но смотрите. Мы рождаемся, мать умирает, и Джеймс такой хватает нас и уходит. От ёпта Вашингтона, нахуй. То есть они находились в вполне себе защищенном каком-то месте, где работали над проектом «Чистота». И он просто такой, блядь, попиздовал нахуй по всей пустоши до, сука, убежища 111. Чё за нахуй? Типа, а он не мог сесть где-нибудь, ну, с этой же, блядь, Мэдисон Ли или в том же здании? В чем проблема, я вообще не понимаю. Тот идиот? Он так давно ушел, большинство народу его уже и не помнит. Твердил, что нашел секретную заначку с технологиями где-то на корабле, а потом просто растворился. Так, еще погоди. Дахс.
Ладно. Удачи. Ну, здорово. Эй, ты там! Ты что такое? Что-то вроде лаборанта? Что такое? Нет, у тебя какой-то более помятый вид. А нельзя ли тебя нанять? Я слушаю. Для тебя это может быть уникальный шанс. У меня пропало некое очень ценное имущество, и ты поможешь мне его найти. Ты займешься поиском андроида. Знаешь, что это такое? Нет, боюсь, что не знаешь. Ты думаешь, что Мобильник? роботы это консервные банки с винтиками, мистер помощник Смартфон потерял. и всякое такое. Так вот, не все роботы таковы. Я говорю об искусственных людях, которые думают, чувствуют и делают то, что заложено программой. И время от времени они дезориентируются и уходят, куда глаза глядят. Я знаю, что такое Android. У меня есть опыт программирования искусственного интеллекта. О, не думал, что на пустошах найдется такой специалист. И на ученого ты тоже не слишком смахиваешь. Ладно. Мой андроид, вероятно, изменил что-то глобальное. Например, сделал пластическую операцию и стер себе память. Иначе я бы уже нашел его. Это будет непросто. Он может даже не понимать, что он не человек. Только не волнуй его разговорами. Просто придешь и доложишь мне. Я разберусь. Так, мне же заплатят, да? Конечно! В моем распоряжении прогрессивные технологии Содружества. Я с радостью поделюсь ими с тобой. Только подумай, тебе будут завидовать все твои друзья. Хо. Вау. Но у меня нет друзей. Что? Дай посмотреть. Это нейросервопривод. Такой устанавливался только в А321. И говоришь, это из его тела? Полагаю, больше тебе его негде было бы достать. Ладно, проклятие. Этого-то я и боялся, когда он ушел на эти пустоши. Ладно, вот тебе 50 крошек за труды. Попробуй получить хоть какое-нибудь образование тут, в этом аду. Всего доброго. Привет. Красиво налетел. Да. Так. Забавно. Это пранк. Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Не. Шучу, на самом деле, смутьян это я. Но он этого не знает.
Привет, Пилигрим, здорово. Терминал Авраама, Вашингтон. О. Авраам, Вашингтон. А ключ от чего? Вроде ничего тут нету. Кажется, да. Я тут занимаюсь ремонтом. Скажи, если увидишь что-нибудь, что нужно починить. Лишние рабочие руки нам бы не помешали. Андроид? Все разваливается на части, а чинить кроме меня некому. Приятно было поболтать. Всех своих рабов, и они возрадовались. Он раскаялся в своих преступлениях и отрекся от них. Кто среди нас без греха? Кто среди нас может утверждать, что невиновен? Вот он, сука. Я Диего, служка церкви Святой Моники. Вы гляньте на его глаза, что за хуйня. А кто такая Святая Моника? Святая Моника спасла душу собственного сына от вечной муки. Она покровительница потерянных детей для верующих во всем мире. Правда, приходи в церковь утром в воскресенье. Проповедь будет вся про Святую Монику. Благослов... Помолимся. Спасибо. Я часто кушаю на стриме. Ну, что поделать. Стримлю-то я долго. И в течение дня обязательно покушаю. Рад тебя видеть. Стигрейп Холмс. Вчера ночью было так шумно. Чё, наконец-то в рынке можно что-то поделать? Ебать, ничего себе. Сообщи мне или кому-нибудь из охраны, если увидишь что-то подозрительное. Так, ну Что тебе нужно? Давай-ка мне Отлично. все дерьмо. А, металлолом не надо. Тут, где у вас? Это я понял, у меня нету. Поищи там. Добро. Это оружейный магазин снаряда и шрапнели. Запоминается, да? Оглянись вокруг. Если что-нибудь понравится, я буду здесь.
А что у вас есть на продажу из оружия? Так, выбор отличный, но состояние паршивое. Самое лучшее я на стол не выкладываю. Если тебе интересно, могу показать, что в шкафчике. Ну покажи. Кто знает, почему Нью-Вегас дешевле, чем третий Fallout? У меня все они есть, и четвертый я логику понять не могу. Покупал Нью-Вегас, по-моему, 59 или 79 рублей еще в Стиме. Ну потому что его делали обсидианы, и обсидианы, я думаю, более адекватные, чем ебучая беседка. Причина в этом. Ну, то есть, беседки делали третий и четвертый, а обсидианы в Нью-Вегас. И все. Дело в этом. Была бы она конкретно под беседкой, вот это вот, ну не знаю, кто там установит ценовую политику на Нью-Вегас, но мне кажется, тут хз. Но я вижу только в этом какую-то связь. Хочется пострелять, да? Только в этом вижу связь. Может, там еще дело в чем-то другом, но не знаю. Логичная связь. Фауты. Давай продам. Пиво. Противопехотная мина. Психо. Так, что еще дальше? Улучшенный антирадиационный костюм. Ну, кстати, может быть понадобится, возьму. Может быть понадобится. Ремонтный набор еще, да, куплю. Дон Станислав, здорово. Кайфуйте, музон четкий, блюз. Еще один довольный клиент. Ник. Так. Все. Мне пора бежать. Если тебе нужны Погоди, ты говоришь патроны? Ну... Погоди. Ой, да ладно, повнимательнее. Ну сорян, ну блять, пиздец. И чё? Ща, погоди. Че, оценишь нанесенный мной ущерб? Доброе утро. Здорово. Вчера в городе была какая-то битва, что ли? Охранник у ворот говорил, больше часа стреляли. Души. Меня попали! Живу здесь.
Попали. Я тоже. Эти стены ничто не пробьет. Тут вроде все в порядке. Доброе утро. Блин, какие же вы все. Погоди. Добро пожаловать в припасы Ривет-Сити. У меня тут чего только нет. Да, здорово. Сейчас, погоди. Эй, привет. Здорово. Суки, блядь, из беседки нахуй. Эй, привет. Этот момент учли и просто пофиксили Ты коллизию. просто уголовник, но я готов дать тебе еще один шанс. Не подведи меня. Блин, ну... Говорят, городской совет планирует установить поручни на полетной палубе. Ну, я надеюсь, они что-то сделают. Помнишь, в прошлом году ребенок с палубы упал? Жестко. Да, это было плохо. Уверен, они что-нибудь сделают. Так. Эй, не оставляй. Я тут ни при чем. На это чертово корыто. Говорят, городской совет планирует установить поручни на полетной палубе. Ну, я надеюсь, они что-то сделают. Помнишь, в прошлом году ребенок с палубы упал? Да, это было плохо. Уверен, они что-нибудь сделают. Пятерочки тоже можно так на видеть. прошлой неделе умер от радиации. Да, говорят, воду из реки пил. На корабле вода немногим лучше. Если Да к нам не вскоре я его станет убил, это поступать его чистая убили. вода, Блять, меня заметили, по-моему. А, нет, нормально. Да не напрягайтесь вы так, расслабьтесь. Че это? Зырит и зырит. Я выискиваю смутьяна. Да кто меня видит-то? Чё все такие глазастые? Я в ахуе вообще. Да съебите, блядь. Дайте, пожалуйста, подлутаться нам. Да ебать вас. Ворчаться. Сегодня ночью было так шумно. Совсем не спалось. Может, в быстрой дозе найдется что-то от бессонницы. У Синди любая химия есть. Я попробую. Ну, прикольно, как они болтают между собой. Да какая сука меня видит-то? Вот этот вот, что ли? О, господи. Мы видим. Ну, как будто бы так. Блин, ладно, достало меня это. Если тебе нужно оружие, ты Меня зовут Шрапнель. Я хозяин этого заведения. У меня тут лучшее оружие, какое только найдешь. А, два торговца. Таких давненько не попадалось.
Редкость, однако. Давай. Чё смотришь? Чё смотришь? Так, епа, это... У них... Да у них один этот, на двоих. Как будто... Ну, да. У них один... Как будет правильно сказать? Короче, у них один склад на двоих. Все отлично. Спасибо, Синди. Пойду посплю. Так, помнится, тут я захуярил человека, но... Да, говорят, Гэри... Я выискиваю смутьян. Не попадались? Сейчас я подойду. Я тоже. Эти стены ничто не пробьет. Ладно, валим отсюда. А, погоди! Я вдруг вспомнил. У тебя проблемы? У них же есть проблемы. Не у меня. Говорят, ты входишь в какой-то городской совет? Мы с Бенноном и доктором Ли встречаемся по понедельникам с утра и обсуждаем важные для города вопросы. Все происходит довольно просто. У совета нет никакой особой власти. А почему вы поселились на Это этом самый главном безопасный город на всех пустошах. Сюда никто не может пробраться без разрешения. Серьезно? Думаю, да. Здесь все... Бен нам вроде как представляет торговцев. Ладно. Никаких проблем в округе. Херня какая-то. Добро пожаловать в наряды Потамака. Я Беннон, хозяин магазина. Я продаю выдающиеся наряды для выдающихся клиентов. Я совсем не то имел в виду. Я хотел сказать, что у меня все товары высшего качества, то есть именно то, что тебе и нужно. Ну показывай. Прямо к цели. Комбинезон Red Racer. Стимуляторы. Ладно, мне это место дохуя наскучило, короче, уходим. Мне казалось, я могу им помочь, но нет. А, ну, кстати, надо послушать заметки. Так, журнал проекта «Чистота». Помнишь тот секретный проект с андроидом, про который я тебе говорила? Так вот, они нашли хорошее довоенное оборудование. Достали липопластикатор Пожалуйста, и у тебя есть вода? трансплантатор для пластической хирургии. Не знаю точно, где они найдут мясника такой квалификации, чтобы он не превратил пациента во что-то пострашнее гуля. А, вот еще что. Представь Хочешь себе, они взбодриться? отыскали нейрализатор схем, ну или собрали. Говорят, они собираются полностью изменить мозги одному из этих роботов. Если узнаешь, кого они на это подписали, сообщи мне. Хочу посмотреть, как такие люди выглядят. Ищешь что-нибудь? Скажи, что тебе нужно, и, может, мы договоримся. Ядерная граната. Интересно. Рад тебя видеть. Рад тебя видеть. Хмырь какой-то. Так. Вот это вот интересно. Пойдем посмотрим.
Тут как будто супермутант тусуется. Ну так и есть. Блядь! Чем меня так захуярили, вообще не понял. И просто башню снесли. Тут может быть опасно. Интересно, можно ли в реале собрать ядерную гранату или технически невозможно? Я думаю, возможно, но типа юзер сдохнет. В этом вся проблема. Как бы ты хорошо не кинул ядерную гранату, ты не сможешь спастись. Каким бы ты хорошим питчером не был, ты умрешь. Но разве что, если ты не делаешь это с самолет какого-нибудь. Или может быть это с помощью типа какого-нибудь дрона, робота. Только в этом случае. Но опять же, типа... Не знаю. Хотя, я думаю... Маленькая ядерная граната, которая может уничтожить там целое здание. Или закрытие кидать. Ну, хз насчет укрытия, но мне кажется, не способны никакое укрытие спасти от ядерной гранаты. А, лоу. А, лоу. Где Харон, блин? Он жив вообще? А, тебя ёбнули к хуям. Вау, ну пиздец. Вы гляньте на этого урода, он умер. С силовой броней, ну серьезно. Да пиздец, как нахуй? Прикол. Оказывается, тут у входа стояла такая, типа, прикольная ловушка. Ебать. Они жестко наносят урон. Спастись практически нереально. Да блин.
блядь. Был бы ты, сука, подвижным. Жил бы дольше точно. Нихера. Блин, да ну нахуй. Почему гранатомет? Я думал, я одну стволку достал, сука. Это куда средний? Папаху. Воздух как-то жестко очень быстро улетает. Блин, этот придурок, интересно, может умереть? Ну, то, что он задохнется. Как будто бы, да. Блин, что-то вообще какая-то неадекватная херня. Там выжить невозможно. Ты чего, еб? А я, блядь, ебать. Она все-таки активная была, ёбаный в рот. Конечно, они могут выглядеть как страшные зомби из старого ужастика, но их души, их сердца, их слезы совсем человеческие. Так что, пожалуйста, если встретите Гуля на столичной пустоши, оставьте предрассудки в стороне, а пистолет в кобуре. Ах, да, ребятки, важное предупреждение. Вы встречали диких гулей, бродящих по темным туннелям метро? Это тупые, безмозглые, голодные зомби. Так что убивайте их, как только увидите. А теперь немного музыки. И чья это лаборатория? Первая леди эстрады собственной персоной, мисс Элла Фитджеральд. Она расскажет нам о том, что я в типа каждой ворую, жизни достаю. должен пройти дождь. Прикол. Не так ли, сестренка? To each light some rain is falling, but too much is falling in mine. Так. О! Пинкертон. Эй, привет! Здорово, ёпта. Ты еще что здесь делаешь, а? Наверное, ты что-то из себя представляешь, если уж удалось добраться сюда живьем. А сейчас расскажи-ка мне, какого черта ты беспокоишь старика, который хочет только, чтобы его оставили в покое? Ну,
Что молчишь? Да я просто гулял, лол. Давай поговорим о пластической операции трансплантации памяти, которую ты провел для андроида. Ты о чем вообще, Фридер мальчик? знает. Ничего не знаю ни о каком таком... как там его... андроиде? Что это? Скажем так, твоих интересно рассказать мне то, что я хочу знать. Ладно, как скажешь. Этот андроид... Теперь он зовется Ага. Хартнессом. Пришел и попросил перелить ему память. Я взял его прежние воспоминания и заменил их новыми. Думаю, раньше никто этого не делал. По крайней мере, здесь. Эта техника Содружества вовсе не так сложна на самом-то деле. Кроме того, я единственный на пустошах, у кого хватит опыта и выдержки сделать пластическую операцию. Ткани андроида не так уж отличаются от наших. Тебе нужны доказательства? Я все задокументировал, чтобы сунуть под нос доктору Ли, если захочу потрепать ей перышки. Ненавижу эту высокомерную суку. А почему тут она? Покажи мне это доказательство насчет андроида. Но она вообще нигде ни при чем. Она просто всю мою жизнь коту под хвост пустила. Но я так понимаю, тебе на это наплевать. Ладно, это все в компьютере. Вот тебе пароль. Посмотри своими глазами. Ну да. Черт, да возьми просто фотографии и кассету. Собственные слова искусственного человека. Только Харкнессу не говори. Он тебе все равно не поверит. И тебе, честное слово, не понравится, если он разозлится. Он может стать немного негостеприимным. Ты о чем-то молчишь, ведь так? Ну ладно. Понимаешь, я не стер его память, как он просил. Но я сделал ее недоступной. Совершенно. Почти то же самое, по сути, но она никуда не делась. Ее можно пробудить. Нужно просто назвать код. Просто скажи ему: активировать А321. Код возврата фиолетовый. И все скрытые подпрограммы запустятся. Ебать. А что ты тут делаешь? Тут же все разрушено. Живу я здесь. Живу. Ну и работаю. Потому что тут нет доктора Ли и ее мартышек, которые выделываются под ученых. Тебе удалось обойти мою защиту. Значит, в голове у тебя не опилки. И поскольку я еще жив, думаю, ты здесь не для того, чтобы убить меня. Пожалуй, я ничего не имею против твоего общества. Только ничего не трогай. Я уже, сорян. Так, что ты знаешь о Содружестве? Да по большей части это просто развалины, как и тут. Но ходят разговоры. Слухи в основном. Насчет места под названием Институт. Именно оттуда пришел Зиммер, да и сам андроид. Бог знает, что там еще происходит, но нашим техникам это и не снилось. 100%. Окей. Что ты знаешь о железной дороге андроидов? По-моему, это шайка сопливых дебилов. Скоро подведут себя под монастырь. И ради чего? Освобождение машин? Однако они за годы натаскали мне очень интересное оборудование. Так что я к ним нормально отношусь. И этого андроида. Это же был уникальный шанс. Как ты считаешь? Я хотел покопаться во внутренностях этой консервной банки Содружества. Поглядеть, что там интересного. Там такие штуки есть, о которых я только слышал. Да и то не верил. Могу понять, почему этот Зиммер так хочет вернуть его назад. Не теряй бдительности. Окей. Ну, он может сделать, кстати, пластическую операцию, как я понимаю. Пип-пип-пип. I take a big, fat thing by
once again. А ему прикольно жить вместе с кривым наклоном, типа кривым полом. Ебанешься же вообще. Я бы не смог, но... Не, привыкнуть-то можно, скорее всего. Если других вариантов нет, но, блин. Какая же это калич вообще. Прикинь, все время вот так вот ходишь. Вообще же. Ужас какой. Сука, я забываю все время. Надо же заметки прочитать. Проект снова заработал после целой недели простоя. Солдаты братства починили турели к большой моей радости. Я знаю, Мэдисон с ними неуютно, но нельзя отрицать, что без них мы бы погибли. Мы все еще ждем полных результатов анализа по последним 3 лабораторным испытаниям. Кэтрин нехорошо, и это тянет нас назад. Я не виню ее, но вижу, некоторых других это беспокоит. Ненависть, предрассудки, жестокость? Откажитесь от них. Ведь ребенка из убежища 101 получилось. Так почему не выйдет у вас? Последние новости от нашего любимого посла доброй воли. Хо-хо! Блин! Дети мои, вам это понравится. Помните, я рассказывал вам про Джеймса, парня из убежища. А потом я сказал, что вслед за ним выбрался кто-то еще. Ага. Второй выходец из убежища. Ну что, хотите узнать побольше, да? Так вот, слушайте. Оказывается, выползень номер 2 – это ребенок Джеймса. Это правда, это точно. Я бы такого не придумал. Ладно, но история на самом деле грустная. Понимаете, малыш ищет папу. Он ищет Джеймса. Понимаете? Какая хуйня. Убежище 101, так и не сказав ребенку, Уёбок, блядь, зачем. все расскажи нахуй всему миру, блядь. Этот Джеймс ученый. Он работает над очень Гандон. серьезным проектом. Не потому ли он ушел из убежища? Похоже на то. Кто знает, может, Джеймс отправился спасать мир. Как по мне, лучшей причины не бывает. Но, Джеймс, если ты меня слышишь, твой малыш сейчас снаружи, парень, и он по тебе скучает. Так что лучше найди его сам, пока пустошь его окончательно не испортила. А если вы, дорогие друзья, встретите малыша из убежища 101, накормите его и пожелайте ему удачи. До скорых встреч, с вами был Тридок Найт. Вы Да, слушаете меня кормят радио только свинцом, нахуй. Новости Галактики, который рассказывает правду, какой бы горькой она ни была. А теперь Минздрав на полном серьезе предупреждает. Блин, Тридок Найта вообще ничего нельзя рассказывать. Приходят рейдеры, нет ничего Конченый зазорного в том, ублюдок чтобы вообще. закрывать двери, заколачивать окна и прятаться под кроватью. Когда эти психи вступают в игру, у них на уме лишь одно. Сразу Превратить все вашу жизнь выложит в нас там, настоящий да. адский кошмар. С рейдерами нельзя договориться Пустошь. или сторговаться. Что тебе нужно? Мародер. А, лол, я мог сторговаться с таким человеком, оказывается. А я однажды такого вот мародера, бля, сразу моментально убил, потому что испугался.
Уходите сейчас же. Да ёбаный в рот! Харон, гандон, ты меня... Блять. Блин, чё? А он быстро спустился. Стреляют, потому что не знают, что ты малыш. Надень шапку с пропеллером. Да. А еще лучше, знаешь, заказать футболку с надписью «Папа, я ищу тебя». И люди такие: а, это же тот придурок, который ищет своего отца. Папа, ты где? Папа. Тот город, такой тот город, ёб твою мать. Любит искать родственников. И ведь эта вот игра выходила в те времена, когда, ну, это еще не было таким ебейшим мемом. И в рюкзак громкоговоритель заклинены. Тогда бы точно все стреляли бы в меня. Ебало завали, сука! Зашел в какой-нибудь город, там сразу нахер, типа, мы хотим, чтобы он замолчал навсегда. Там какой-нибудь сразу организация убийц наемных начнет за мной охотиться. Хотя это уже происходит на самом деле, и без громкоговорителей. Просто нихера какая-то организация убийц меня ищет и хочет убить, потому что я хороший. Приколяете? Из-за того, что я внушаю надежду людям. Вот такая вот загогулина. Супер злодеи. Мечтает о моей смерти. Не, ну реально, если задуматься, ну, история в Fallout 3, она такая, типа, сильно наивная, сильно действительно детская. Ну, подростковая, я бы даже сказал. Она реально подростковая. Мощно. Ебануться. Подожди. А, он. Я в этом сраном костюме ни хера не вижу.
Это что, Fortnite? Но получал слишком много плюсов кармы. Теперь мальчишки-платиши охотятся за тобой, да? А еще лучше фразу «Можно я пойду с...» Да. Терапевтический журнал округ Колумбия. Блин, я не могу смотреть от первого лица в этом костюме, прикиньте. Ну это... Благодаря... Привет, ребятки, это 3 Dog Night. Ваш луч света в темном царстве. Или как Ёпта. минимум, единственный нерадиоактивный луч. Слушайте последние новости. Безработица снижается, акции растут, а ООН только что объявила про мир на всей планете. А теперь настоящие новости. Ненависть, предрассудки, жестокость? Откажитесь от них. Ведь ребенка из убежища 101 получилось. Так почему не выйдет у вас? Блять, ребенок. Последние новости от нашего любимого посла. Не, я с удовольствием дам поиграть эту игру моим детям, вот 100%. Им тем более интересно. Вот, блин, школьнику поиграть в третий Fallout будет вообще охуенно, я говорю. Вот это вот реально пушка. Второй выходец из убежища. Ну что, хотите узнать побольше, да? Но моим детям было бы еще интереснее, если бы я вдруг типа убежал бы из дома. Типа, знаете, Это правда, это точно. по классике, Я бы такого не придумал. Ладно, но история на самом деле типа грустная. многих историй в России, так сказать. Малыш. Как бы это сказать, да. Я бы такой... Понимаете, Джеймс сбежал из убежища 101. Так и не Представляете, сказав взял бы и ребенку, дропнул. зачем. Им было бы намного интереснее играть в третий Fallout, Джеймс да? ученый. Они такие, блин, папу искать надо, вот это да. Из убежища? Похоже на то. Кто знает, может, Джеймс отправился спасать. Как по мне, Знает, кто я. лучшей причины не бывает. Ёбаный в рот. Парня из убежища. А потом я сказал, что вслед за ним выбрался кто-то еще. Ага. Второй выходец из убежища. Ну что, хотите узнать побольше, да? Так вот, слушайте. Оказывается, выползень номер 2 — это ребенок Джеймса. Это правда. Ну я, в это принципе, не точно. удивился бы, Я бы то, такого не что придумал. данная игра вообще, в принципе, Ладно, но история очень на любимая и самом популярна деле у грустная. именно таких Понимаете? ребят, у которых, ну... Малыш ищет папу. Он ищет. Блин, они опять убили моего Херона. Ну да, сюжет Вегаса для школьника сложноват, а третий самый. Парня из убежища. Да. А потом я сказал, что вслед за ним выбрался кто-то еще. А четвертая часть, ты представь, какая тема классная. Батя тебя ищет. Батя ищет тебя на самом деле. Он просто, типа, ну, замерз где-то там, ну, в этом, в криокамере, нахуй. Типа, прикинь. Пиздец же, ну, типа, вау, да. Парня из убежища. Игра, вселяющая надежду на то, что, сказал, типа, батя вслед за ним вернется домой. выбрался кто-то еще. Ага. Второй выходец из убежища. Ну что, хотите узнать парня из убежища. А потом я сказал, что вслед за ним выбрался кто-то еще. Ага. Второй выходец из убежища. Ну что, хотите узнать побольше, да? Так вот, слушайте. Оказывается, выползень номер 2 — это ребенок Джеймса. Ну так вот, Это ёпта. правда, это точно. Я бы такого не придумал. Ладно, но история на самом деле грустная. Понимаете? Малыш ищет папу.
Он ищет Джеймс. Малыш Понимаете, ищет Джеймс папу. сбежал из убежища 101. Давай, расскажи им все нахуй, блядь. Если бы я этому еще 3 Dog Night рассказал о том, что я так плакал, я так расстроился, когда отец ушел из дома, что насрал в штаны и все такое, прикиньте. Он бы это с удовольствием рассказал бы прям, блядь, в эфире, нахуй. Может, Джеймс отправился спасать мир. Вот знаете, он так горевал по потерянному отцу, что аж насрал в штаны. Он мне это сам лично рассказал. Твой малыш сейчас снаружи, парень. Да. И он по тебе скучает. Так что лучше найди его сам, пока пустошь его окончательно не испортила. Сука, 3 Dog А Night. если вы, дорогие друзья, встретите малыша из убежища 101, накормите его и пожелайте ему удачи. Накормить его Спасибо за камшотом. внимание, дети мои! У-у-у! С вами 3 Dog Night. На волне вашего любимого радио новости. Честно сказать, мне хочется пойти убить 3 Dog Night, но с другой стороны, блин, это единственное нормальное радио, действительно. Поэтому терпим. Терпим. Минздрав на полном серьезе предупреждает. Дружеское напоминание всем расистам. Ребята, гули тоже люди. Дети мои, гули это обычные люди, которых радиация искалечила настолько... Какого ху... Что это было? На волне вашего любимого радио новости галактики. Мы радио свободной пустоши, и мы работаем для вас. А теперь Минздрав... Да ёпта, это что так взрывается-то? А теперь Минздрав на полном серьезе О, предупреждает. господи. Дружеское напоминание Я всем вообще не вижу этой расистам. связки. Ребята, гули тоже люди. А, нихера себе. Гули это обычные люди, которых радиация искалечила настолько, что они и умереть от старости-то не могут. Конечно, они могут выглядеть как страшные зомби из старого ужастика, но их души, их сердца, их слезы совсем человеческие. Так Представьте, что, как прикольно, будучи горем, слышать этот гуля эфир. на столичной пустоши, оставьте предрассудки в стороне, а пистолет в кобуре. Ах да, ребятки, важное предупреждение. Вы встречали диких Гули, они гулей, ж такие лапули, бродящих они по такие темным хорошие, не надо по ним метро. стрелять. Это тупые, безмозглые, Ай, блин. голодные зомби. Так что убивайте их, как только увидите. А теперь немного музыки. To each life much is falling in А что мы тут ищем? Тут явно по какому-то делу. Но я не могу вспомнить по какому. Some folks can lose the blues in their hearts, but when I think of you, another shower starts into each light some rain. И вот я снова здесь, где все началось. Проект «Чистота». Господи, мы и правда хотели изменить мир. Мы правда думали, что источник воды живой станет реальностью. И именно поэтому это такой важный момент. Потому что через 19 лет я все равно еще верю. Проект «Чистота» может и будет работать. И это только начало. Второй день моей попытки воскресить проект. Я запустил один из портативных термоядерных Попробуй. генераторов. Но его хватает только на аварийное освещение. Я думаю, такое будет вообще по и кайфу. еще пару систем. Это уже что-то. Но мне нужно подать ток на главный компьютер. Значит, пора нанести визит Мэдисон в Ривет-Сити. Родители такие еще типа на хайпе будут.
Майнкрафт якутский, ебать! И ребенку своему: слышь, слышь, там Майнкрафт Сахалы. И он такой, ребенок: чё? И все, понеслась. Welcome. Playboy You. Спасибо за фоллоу, спасибо большое. Я бы поиграл, ну вообще, да, чё бы нет. Ну вообще детям показал бы и так далее. Ну дети вообще в принципе Майнкрафт любят, хотя сейчас они по большей части фанатеют от Фортнайта. Но в какой-то определенный момент все равно вернуться в Майнкрафт. Он же такой, Майнкрафт. Это Рой Браун, и поет он об одном единственном батчере Пите. Вечный. Мне кажется, большинство офицеров просто сразу стреляют бы в гули, не разбираясь, дикие они или нет. Ну такие есть. Так, уровень происшествия серьезный. Сенека Карлсон. Происшествие. Госпожа Кларксон была найдена мертвой в комнате 302. Она была в постели, раздетой. Смерть произошла в результате удушения. На голову покойной был надет пластиковый пакет. Она не могла снять его, поскольку руки ее были привязаны к стойкам кровати. Человек, сообщивший о происшествии, задержан. Он сказал нам: мы просто забавлялись. Госпожа Карлсон известна как высокооплачиваемая проститутка, часто посещавшая этот отель. Предполагается, что ее смерть являлась следствием ее профессиональной деятельности. Пиздец, блядь. Как она, блядь, на это вообще согласилась, типа, лол? Типа, прикиньте, она привязанная лежит, короче, а этот хуй такой достает пакет и такой... и она спрашивает: ты чё, блядь, собираешься делать нахуй? А он такой: ну, у меня есть одна фантазия, знаешь, типа... я надену у тебя на этот пакет, и, ну, типа... В общем, ну, мы этим займемся. И она такая: ну ок, погнали, блядь. Чё, блядь? Нет же, наверное. Он явно ее ёбнул просто. Убил ее нахуй. Че за хуйня? Госпожа Келлендайн сообщила, что в ее номере 220 чувствуется запах готовящейся пищи. Мы немедленно послали ее в комнату сотрудников службы безопасности с целью выяснить, откуда идет запах. Обследовав помещение, сотрудник обнаружил, что предоставленное отелем электрическое одеяло вышло из строя и в буквальном смысле поджаривает ей ноги. Ебать. Когда мы спросили, почему она не почувствовала боли, госпожа Келлендайн заметила: золотце, о какой боли может идти речь, если я 40 лет замужем и вырастила 8 детей? Это и множество пустых бутылочек из-под таблеток, найденных нами в комнате. Вот это вопрос. Наркоман. Минимально. Гарольд Вортингтон. Третий. Заметьте, это второе происшествие с мистером Вортингтоном. За этот месяц он утверждает, что край коврового покрытия на ступеньках, ведущих к веранде, задрался. В результате он отступился и упал. Он сказал, что происшествие имело место, когда он возвращался в свой номер после ночи, проведенной на веранде. Как и раньше, он потребовал возмещения в виде бесплатного обслуживания в номере и протащил еще чертов подушек. Я нахожу это, что требование мистера Вортингтона совершенно необоснованно. А общий тон его речей оскорбителен. По моим подсчетам, мы уже передали 23 лишние подушки в этот отель за последние 10 месяцев. Хуя, блин. Вы прикиньте. 23 подушки. Он реально просто постелил, наверное, на пол все подушки. И воображает, что играет Dark Souls, типа, перекатывается там все время. Фук-фук-фук. Ну, я бы так поступил, например. Весь пол покрытый подушками. Блин, это же мечта.
так сказать, можно покуролесить. Попрыгать. Творить любую хуйню, не боясь повредить себе что-либо. Денис, здорово. Какой-то шутан не фолыч. Ну, это так. Ну что поделать? По факту для Fallout какой-либо другой участи я даже и представить не могу. То есть, если бы, ну, в принципе, она могла бы пойти по пути тому, которая была вообще изначально и предначертана и заготована. Когда, как они хотели сделать третий Fallout подобием первого, второго, но 3D-шным. Может быть, да. Может быть, да. Но... Не знаю даже. Мне отчасти как-то даже прикольно, что он такой стало. Но все же в тот же момент я немного... тоскую от мысли того, что мы интересно потеряли, типа. Но в то же время, я думаю, я уверен, что мы примерно так же бы тосковали и по вариации шутер-версии Fallout, если бы была бы, ну, она... Вот, как я изначально вот задумывалась. Вон в те холмы. Как же Разве это не тут там хорош? скрывается городок Да? Ракополис? Знать бы точно, где он. Кажется, вы в хорошей компании, мисс Чейз. Мы с Аргайлом старые друзья Ракополиса. Знаем пароль и отзыв, и секретный стук. Шеф, это секретная информация. Вы же не... Да ладно тебе, старик. Мисс Чейз вряд ли станет болтать о секретах Ракополиса. Верно, мисс Чейз? И потом судьба вынуждает нас. Так ты знаешь, как туда добраться. Тогда вперед, супермутанты уже близко. Идите сюда, к этому большому валуну. А теперь секретный стук. И опаньки. Вот это гнездышко, Опаньки. смельчак. Ну, рассказывай. Всех своих подружек сюда водишь? О нет, мисс Чейз. Смею вас заверить, это будет нашим особым местечком. Что вы делаете, шеф? Это же Ракополис. Одно из самых безопасных мест на пустошах. А вы только что показали его незнакомке. Пенелопа, не обращайте внимания на ворчание моего слуги. Видите ли, у него склонность к драматизму. Однажды он... Даже не знаю, мой милый смельчак. Мне кажется, что инстинкты гулей пугающе безошибочны. Эй, а мне казалось, мы друзья. А теперь ты тычешь пушку мне в лицо. Плохая идея, мисс Чейз. Плохая идея. Не нравится. Да тебе не нравится. Вот ему вечно не нравится. Хотя бы одно место бы ему понравилось. Нет, вечно недоволен. Но все гораздо хуже, чем я думал. Это черная вдова, атаманша всех работорговцев. Это точно. Мы годами пытались захватить этих грызунов из Ракополиса. Без тебя у нас ничего бы не вышло, смельчак. Мы в одном шаге от краха, мой старый друг Аргайл. Я подвел нас в шаге от краха. О да. Не забывайте Что тебе нужно? на нашу волну, чтобы услышать о новых увлекательных Отлично. Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. А теперь послушаем музыку. А как насчет песни о простой жизни от всеобщей любимицы Билли Холидей? Дом Джерико. Ху? Случившимся в прошлом не блестяще объяснить.
Так. Не нравится. Отлично. Стой, блядь! Стой! Да? Ух, покупай. Ты даже очень, сынок. Что у тебя есть? Забирай весь металлолом, который у меня есть, бесплатно. Ладно, дай карму поднимем. Ты серьезно? Будь я проклят. Спасибо тебе. Ты даже не представляешь, что это значит для мегатонны. Все. Я много грешил, если честно. Ладно, за работу, да. Я увидел этот момент. Смешная тема. Так. Добро пожаловать, Мегатон. Пожалуйста. Рейнджер Рэй. Найти больницу Надежды. Найти дом для Брайана. Господи, Брайан. Я забыл про этого пиздюка, сука. Ладно, сейчас погодите. Отправимся на башню Тонпенни. Я говорил с доктором Ли, Мэдисон, в Ривет-Сити. В общем, чего-то подобного я и ожидал. В смысле, она решила, что я спятил. И не винить же ее. У нее своя жизнь, своя команда, и то, чем они занимаются, приносит реальную пользу. И вот появляюсь я, апофеоз провала и несдержанных обещаний. Но дело в том, что мне нужна Мэдисон и вся ее научная команда, какой бы она ни была. Один я не справлюсь. Проект «Чистота» важнее меня и моих ошибок. А без Кэтрин... Господи, я не могу его зарезать. Один раз уже был. Больше нельзя. Кого зарезать? Так. Что ж, недомогания Кэтрин перестали быть непонятными. Она беременна, и эта новость воодушевила всех. Мы с новыми силами взялись за работу. Теперь у нас есть новое поколение, есть для кого стараться. Последние испытания показали, что наши методы чудовищно неэффективны, но я думаю, мы на правильном пути. Кэтрин отказывается отдыхать. Целые дни проводит в лаборатории. Я никогда не видел ее такой целеустремленной. Она уперлась, что должна решить проблему энергии до родов. Я пытался ее урезонить, но бесполезно. Окей. Наша команда планирует снизить интенсивность работы после рождения ребенка. Кроме того, участились атаки мутантов, и все старательно обходят вопрос о том, что это значит в перспективе. Раньше их столько не было. Мы это знаем, и солдаты Братства тоже знают. Наши отношения с Братством становятся напряженными. Их беспокоит отсутствие конкретных результатов проекта, особенно в свете нападений мутантов. Они ничего не говорили открытым текстом, но все мы понимаем, что происходит. Они задаются вопросом, стоит ли их участие в нашем проекте того, во что оно им обходится. На этой неделе они потеряли 2. Еще 3 были ранены. Я потерян. Моей любимой жены больше нет. Да ладно. Вместо нее так, у меня ладно. теперь есть сын. 6-ю часть крошечный надо и поискать. беспомощный. Как бы много не значил для меня наш проект, и для меня, и для Кэтрин, ребенку здесь не место. Ебать. Особенно осиротевшему. В смысле осиротевшему, батя, блядь? Значение слова осиротевший, это означает, что оба родителя мертвы, блядь. Пора уходить.
Проект и раньше был под угрозой, как по внутренним, На так и нахуй. по внешним причинам. Работы полностью остановились. Как потому, что повторные расчеты ничего не дали, так и потому, что мутанты теперь приходят несколько раз в день. Мне очень жаль, что дошло до этого. Я знаю, что если я уйду, проект можно хоронить. Мэдисон никогда не ладила с братством. Кроме писца Ротшильда, она не выносит никого из них. Если с ними будет иметь дело она, кто знает, чем все кончится. Мое сердце разрывается, но я должен уйти. Нужды моего ребенка важнее моих. Понятно, понятно, понятно. Пиздобол, блядь. Сразу решил, нахуй, так сказать, как-то, ну, хуй знает. Ну, чисто, блядь. Не. Руина, короче, на бате. Эх. Прикиньте, они были, ну, близки к тому, чтобы сделать аппарат, который очистит всю воду. Ну, грубо говоря, аппарат, ну там целый комплекс был бы, который бы очистил всю воду. А он такой: пукстренька, у меня сын родился, все делать. И съебался к хуям, хуй знает. Чисто рофл, блин. А потом, спустя какое-то время, он такой: блять, точно, я вспомнил, я же, сука, 20 лет назад, точнее 19 лет назад, не, даже 20, по-моему, не, 20, а, 19, он такой: я же чем-то важным занимался, вернусь-ка я к этому, нахуй, обратно. Блять, вообще, чё, к чему вообще? Так сын родился, мамка умерла. В чем проблема, не вижу вообще. Братство отдал, вот вам нахуй новый послушник, и го дальше работать. Любой город, ребята, короче, я занят важным делом, возьмите пацана. Это я говорю, блядь, будучи, ну, отцом реально. В чем рофл? Блин. Ну, такой человек, что сказать, такой человек. Это были Инкспорт. Хребет у него слабый, так сказать. Вы слушаете радио Новости Галактики. Слаб на А я передок. ваш диджей 3 Dog Night. Победитель всего, о чем говорю. Слушайте последние новости. Безработица снижается, акции растут. А ООН только что объявила про мир на всей планете. А теперь настоящие новости. Самое интересное, что ООН в этой версии мира распущен. Драться на светлой стороне. Недавно они выставили патрули в деловом центре. После того, как наши во многом любимые благодаря уроды этому супермутанты стали чаще жесткая война появляться. развязалась. Боюсь, без наших приятелей из братства вся столичная пустошь уже была бы захвачена грязными выродками. Так что, если встретите рыцаря или паладина, бойцов очень даже Вот насколько видимого канонична фронта, эта тема спасающих ваши жизни, того, что скажите им корпорации спасибо. по типу Волтека, Робко и всякие вот такие вот по сериалу Fallout как раз таки и развязали войну. Как будто бы вяжется на самом деле, канонично. Потому что как только ООН был распущен, там какая-то, ну, здание ООН сразу заняла какая-то игрушечная компания, блядь. Вдумайтесь, блядь, сразу нахуй. Пиздец, блядь.
Как будто бы распуск ООН было как раз таки выгодно для того, чтобы, ну, эта компания заняла это здание для того, чтобы расширить свое влияние, типа того, я не знаю. Что тебе нужно? Это очень дико. Если так подумать, то влияние корпорации вообще вот в мире Fallout, она просто охереть какая страшная. Они просто вот реально взяли и нахуй страны и правительства крутили. И вертели как хотели. Жестко? Дай знать, я... Пока. Блин, я, кстати, не заметил, у него были заколки. Сука, надо заколки покупать. Европ, твою мать. Оу. Еще книжки. Слава богу. Новое лицо. Воды. Держи. И... Да. У нас достаточно крыши. Пусти меня, черт возьми. Сколько раз надо повторять? Не пущу. Если понадобится, я буду стоять тут днями напролет и орать на тебя в эту железку. Я уже сказал тебе, что Тенпенни не пустит сюда зомби. Ты кого назвал зомби, придурок? Ты уж точно не человек. Последний раз повторяю. Зомби вход воспрещен. Ты что, не видишь разницы между мной и дикарем? Ладно, я тебе покажу разницу, свинья. Подожди у меня. Ты свое получишь. Все вы. Я не в настроении. Оставь меня в покое. А насколько продумана эта игра, интересно? У меня сейчас вот Харон в силовой броне. Не видно, что он, блядь, этот гуль. Я не в настроении. Оставь меня в покое. И пустят ли меня? Сказано же тебе было. Вали к чертовой матери отсюда. Не нужны Тенпенни твои несчастные крышки, а мне не нужен геморрой. Последний раз повторяю. А ну убирай свою гниющую, уродливую, вонючую гульскую задницу с личной территории мистера Тенпенни. По-моему, ты обознался. Что такое?
Думал, ты тот чертов гуль. Ну что ж, тогда ведем дела как обычно. Ты находишься на территории личных владений Алистера Тенпенни. Вход разрешен только постояльцам и по официальным делам. Я к Тенпенни. Глупость какая. С чего бы это мистеру Тенпенни связываться с крысой с пустошей? У меня есть выгодное предложение для Тенпенни. Впусти меня или пожалеешь? Постой-ка. Не будем торопиться. Если Тенпенни действительно заинтересует твое предложение, думаю, тебе стоит дать шанс. Хотя обычно он все дела ведет через мистера Берка. Если Тенпенни не захочет с тобой говорить, лучше оставь его в покое. Если будешь беспокоить мистера Тенпенни или его постояльцев, я с радостью выставлю тебя вон. Мы друг друга поняли? Хорошо. Добро пожаловать в Тенпенни Тауэр. Не делай глупостей. А вы мексиканец? Густаво. Ля, как привет. Красиво живете, да? Угу. Да. Так. И кто у нас тут? Позвольте представиться. Я Сьюзен Ланкастер. Возможно, в ближайшем будущем мы познакомимся поближе. Окей. Я люблю новых людей. Я тоже. Особенно красивых, молодых и богатых. Знаешь, вид у тебя вроде бывалый. В конце концов, тебе удалось выжить на пустошах и добраться сюда. А с гулями тебе доводилось иметь дело? О, конечно. Тогда ты именно то, что нам нужно. От Густава с его недоумками толку мало. Гули все равно возвращаются. Добром это не кончится, рано или поздно. Эти гули определенно достали людей, верно? Ты собираешься что-то с этим делать или нет? Тебе не очень-то везет по жизни, да? Ну, мне пора идти. Конечно. Всего доброго. Молодой, красивый, богатый. И это все вот на этом лице. Привет. Здорово. Здесь нам не грозят ужасы пустоши. Эй! Чё это? А я чё? Я ничего. Дротикомет. Ремонт набор. Пустожено. Значит, ты мне парламентан. Посмотри. Так. Погоди, а там заколка была? У меня, если что, прямой контракт на убийство Тенпенни, поэтому я тут себя особо не сдерживаю. Ну, зайти было для меня важно. Ну, кассовый аппарат.
Не, ну нормально я тут перебрахлился прям. Слава богу, все позади. Ну Харон, ну сейчас ты повеселишься, я тебе говорю. Ладно, погнали, let's go. Ах ты, зараза. Блин. Лазерный пистолет. У них такая музыка еще приятная. Так, а где музыка? Хикару Накамура. Привет, мастер Кенман. Здорово. Слава богу, все позади. Это что такое было? Ну где-то должно Бля, старикан меня какой-то разъебал, господи. Не знал, что вы стример. А не знаю, кто вы. Вообще, в принципе. Так. Мы знакомы? Как по мне, Хикара Накамура вообще рандомное какое-то японское имя, которое ты мне по сути дал чисто из-за внешности. Но я не знаю. Зачем бандитствуешь? Ну, потому что у меня контракт на убийство. Тенпенни. А люди тут не особо приятные, поэтому... Не. Я пришел к выводу, что они... умрут. Это что такое было? Блять! Бомонд. Ну что ж, раз уж понеслась, то понеслась. Выходи, выходи. Let's go! Вы чё, Должно быть безопасно. А, да? Так. Па-пара-па-па.
Все в порядке, ребята. Так, тут я отдельно сохранюсь. Сейчас, погодите, загружусь. И тут отдельно сохранюсь. И продолжу резню. Так, дробовик. Народ столичной пустоши, это я, властитель ваших дум, Три Дог Найт. Слушайте и повинуйтесь. Ты чё? Это уже репертуар того, другого ради. Кажется, набежало немало новостей. Вы только послушайте. Надеюсь, уже не хотят рассказать о том, что я людей убиваю там. Сегодня, благодаря предвестнику смуты из убежища 101, мы играем в хаос. Слушайте и запоминайте. Что? Хо-хо! Блин! Дети мои, вам это понравится. Помните, я рассказывал вам про Джеймса, парня из убежища. А потом я сказал, что вслед за ним выбрался кто-то еще. Ага. А, вам нормально? Второй выходец из Прикол, убежища. окей, ладно. Ну что, рад тебя видеть. Да, я тоже. побольше, да? Нормально. Так вот, слушайте. Оказывается, Ну, выполнил логично, номер логично 2 так-то. Это ребенок Джеймса. Они же не видели, не слышали, правда, что происходит это внизу. точно. Я бы такого не придумал. Ладно, но история на самом деле грустная. Понимаете? Малыш Сейф ищет Дэшвуда. папу. Он ищет Как он достал рассказывать всем, что я папин сыночек, 101, который так и не ищет сказав папу. ребенку зачем. Насколько я понимаю, этот Джеймс ученый. Он работает над очень серьезным проектом. Не потому ли он ушел из убежища? Похоже на то. Кто знает, может, Джеймс отправился спасать мир. Как по мне, лучшей причины не бывает. Но, Джеймс, если ты меня слышишь, твой малыш сейчас снаружи, парень, и он Я по малыш. тебе скучает. Так что лучше найди его сам, пока пустошь его окончательно не испортила. А если вы, дорогие друзья, Как бы встретите уже малыша поздно. из убежища 101, накормите его и пожелайте ему удачи. До скорых встреч, с вами был Три Дог Найт. Малыш Вы уже слушаете испорчен. радио Новости Галактики, которое рассказывает правду, какой бы горькой она ни была. Не, ну красиво живут, красиво живут. Правда, вот мусор ебаный почему-то разбросан везде и всюду. Помните, дети мои, когда приходят рейдеры, нет ничего зазорного в том, чтобы закрывать двери, заколачивать А вот окна тут и нормально, прятаться кстати. под кроватью. ну, Когда эти психи вступают в игру, у них на уме лишь Ладно, я одно понял. — превратить вашу жизнь в настоящий адский кошмар. С рейдерами нельзя договориться или сторговаться. И нет смысла сдаваться им. Они все равно вас пристрелят. Так что бегите, прячьтесь или деритесь, если вам хватает... Мистер Тенпенни не принимает. Як Тенпенни, если бы ты потрудился расписание выяснить, то ты бы уже знал. Постой-ка минутку. А, ладно, я тебя впущу. Но если Тенпенни устроит разнос, потому что он тебя не ждал, ты труп. Ну как сказать? I say I'll move the mountains, and I'll move the mountains if he wants them out of the way. Какая машинка. Crazy calls me. So crazy. Crazy in love, I say. I say I'll go through fire, and I'll go through fire. As he wants it, so it will be. Crazy Прикольно. calls me. Sure, I'm crazy, crazy in love, you see. Like the wind that shakes the bough
calls me with a smile. The difficult I'm due right now. The impossible will take a little while. I say I'll care forever, and I mean forever. If I have to hold up the sky. Так, костюм Тенпенни, чё? Харизма 1. Crazy in love am I. Like the wind that Я тут не для твоего развлечения. Расскажи мне о Тенпенни Тауэр. Я тебе не экскурсовод. the difficult. Ты мне никто! The impossible will take a little while. I say I'll care forever, and I mean forever. If I have to hold up the sky. Crazy he calls me. Sure I'm crazy, crazy in love. Офигеть. Компьютер Чена. Am I? Построим новый мир. Мы преуспели в разрушении старого мира, мы преуспеем в строительстве нового мира. Председатель Чен. 200 лет назад председатель Чен повел свои армии, дабы одержать победу над загнившим режимом, царившим на этой земле. Теперь его скромный последователь товарищ Чен поведет ее благородных сынов и дочерей, чтобы построить на этой земле светлое будущее. Объединив усилия, мы можем уничтожить двухглавую гидру беззакония и болезней. Объединив армию, мы очистим землю от злобных тварей и бандитов. Объединив христиан, мы преодолеем голод и нищету. Когда будут уничтожены города-конкуренты, мы все должны стать под судьбоносное знамя товарища Чена и коммуны Тенпенни. Вижу, не зря ты вкачивал интеллект и харизм. Да. Есть такое дело. Все, ребята. Привет. Давайте. Они просто не поняли, что произошло. Я просто зашел. И просто, ну, устроил такой. Да. Лол. Что вы тут делаете? Я любила этого дурака, а теперь, когда его нет, я осталась совсем одна. Кто? Я любила этого дурака, а теперь, когда его нет, я осталась совсем одна. О ком она говорит? Я слишком много народу убил, чтобы знать, о ком она говорит. Погодите, это что, дом без дверей? А, вот он. Нихера.
Я прям как Тенпенни. Стреляю из снайперской винтовки. Одного дога не хватает, двух тоже не очень, так что догов у нас 3. Как вам сегодня этот милый постапокалиптический день? В студии с вами я! И самые свежие новости. Мне все чаще сообщают... Ладно. Это был сон собаки. Этого не было. Мистер Тен... Как тебе удалось пройти мимо охраны? Что тебе нужно? А в кого вы тут стреляете? О, во все, что мне угодно, милый мальчик. Во все, что мне угодно. Сафари пустошей очень способствует отдыху. Круто, блин. Несколько гулей хотели бы тут жить. Что ты думаешь? Прошу прощения. Полагаю, ты выживаешь из ума. Чтобы здесь жили гули? Ты серьезно? А что если поставят согласятся на соседство с гулями? Ха! Не думаю, что я что-то имею против того, чтобы гули жили здесь. А если они будут плохо себя вести, охота на них будет отличным развлечением. Смею предположить, однако, что тебе будет затруднительно склонить некоторых жильцов на сторону твоего радикального предложения. Вот что я тебе скажу. Если ты сможешь убедить мистера и миссис Веллингтон, мистера Лина, мисс Монтенегро и мисс Ланкастер, эти гули могут вселяться. Никогда не приходилось видеть, как я стреляю. Я весьма неплох, с твоего позволения. У тебя любопытный вид, я смотрю. Ты помнишь мистера Краули? Гуль? Он мертв. Уже 20 лет как. И с катертью дорога. Терпеть не могу этих шаркунов. А как он погиб? Кому какая разница? Я поручил нескольким наемникам добыть мне кое-что из форта Константин. Он был в их числе. Из 5 выжили только 3. Если хочешь узнать все грязные подробности, спроси кого-нибудь из них. Ну, мистер Краули жив. Я здесь, чтобы убить тебя, потому что ты ненавидишь гулей. Он жив? Я должен был догадаться. Этих зомби не так-то просто убить. Требуется выстрел точно в голову. Скажи мне, сколько он тебе платит, и я это удвою. Ну, твоя жалкая жизнь стоит большего. 300 крышей. Вы, наемники, так устойчиво предсказуемы. Сейчас 100 авансом, еще 200, когда работа будет сделана. Блин. Ну ёб твою мать, мне вот снайперка куда-то отлетела. Вон он лежит. Ага, слева, понял. Рад тебя видеть. Эй, привет! Какого тебе жить? Здесь намного лучше, чем на пустошах, поверь. Видишь ли, я не из этих самодовольных зазнаек.
Мои привилегии мне недаром достались, а тяжелым трудом. Конечно. Черт. Я же могу ее убить, ну, скрытно. Да блин, ну-то за шо? Ладненько. Да. Эй! Рада тебя видеть. Тиффани Чен, Привет. Энтони Лин. Добро пожаловать в новый стиль. У меня лучший выбор довоенной одежды. Быстрее сменим это отвратительное тряпье на что-нибудь стильное. У тебя проблемы с тем, как я одеваюсь? Ладно, носи и дальше это хламье. Мне наплевать. У тебя все равно денег не хватит на новый наряд. Хотя у меня бы получилось придать тебе немного стиля. Тебя беспокоит, Гуля? Им сказали, что здесь они жить не будут. Но эти зомби слишком тупые, чтобы понять. Они живут в своей грязи, заполонили ближние тоннели метро. Охрана их отстреливает, но они все равно возвращаются. Я им скажу, что здесь не за что умирать. Что ты предлагаешь, а? Не нравится мне твой тон. Я подумал, он пошел сказать охране, что я какой-то не такой. Добро пожаловать в Тенпенни Тауэр. Привет. Привет. Блин, ну серьезно. Товарищ. Типа, блин. Добро пожаловать в Тенпенни Тауэр. Привет. До скорого. Рад тебя видеть. Предвестник смуты, посол доброй воли. Вот оно чё. Все-таки карма у меня сильно упала. Ладно, хер с ними, короче. Эх, хрен с ними. Ворота? Я тут не для твоего развлечения. Не нарывайся. Так. Что не говори, но они тут все на стиле, даже мистер Тенпенни отправился полететь на стиле. Ну да. Самая красивая птица. Это уж точно. Эй, привет. Эй, да. Привет. Че это тут? О. Тоннель и генератор. Жесть, ты крут. Я на службе. Не до разговоров. По вопросам безопасности обращайся напрямую к шефу Густаву. Блин, они прям такие ребята, да? И вы меня осуждаете за то, что я разъебал всю эту... Типа, ну, блин, капец.
Игра меня осуждает за то, что я всю эту шушеру разъебал. Да. Кто стреляет? Ключ от люкса, патрончики. Так. Угу. Вот тут они как будто вот музыка, слышите, да, вот это вот. Они как будто тупо из свитков въебали песни. Ambient. Да чё там думать, давай чисто наши вставим. Пожалуйста, я тебе жизнью обязан. Можешь дать мне... О, все. Я супер хорош. Так, ну... Вообще, мне надо бы как-то тут что-то... Какую-то суету все-таки навести. Ключ от туннеля, по крайней мере. Нет. У кого может быть ключ от туннеля? Привет. Ключ жителя. Рад тебя видеть. Да вот этого стилиста быть не может. Куда они все ушли? Когда так дразнит охранников. Ему бы найти хорошую женщину и остепениться. Вот как. Ты вообще меня слушаешь или нет? Необходимо представиться, полагаю. Я миссис Эдгар Веллингтон. Можешь обращаться ко мне, мадам, или миледи Веллингтон. Так вот, кто ходила на улицу потерянная со словами: ну я ему... Вот что-то там скулила. Вот еще одна чванливая морда. Впечатляющая. Тихо, тихо. Тебя воспитали звери, не так ли? Бедняжка. Это гули прислали тебя сюда, чтобы мучить цивилизованных людей? Честно говоря, из-за них тут все на нервах. Так что веди себя подобающе. Да я не боюсь гулей. Меня это не удивляет. Поговори с Густаво. Наверняка ему от тебя будет польза. Что-нибудь интересное про гули слышно? Снова эти гули. Тут все только об этом и говорят. Все время думаю о них. Как они делают с нами всякое. Поговорим о чем-нибудь другом. Грустновато быть не в центре всеобщего внимания. Что? Да как ты смеешь мне грубить? Всего доброго. Эдгар Веллингтон второй. Эдгар Веллингтон II. Вы знакомы с моей женой Миллисент? Да, Погоди, к сожалению. а тебя кто сюда пустил? Не беспокойся, меня впустили через главный вход. Отлично. Главное, что охрана в курсе, что ты здесь. Осторожность в наши дни никому не помешает. С учетом этих гулей и всего прочего. Густаво утверждает, что держит ситуацию под контролем, но мне что-то сомнительно. Тебе по пути сюда гули не попадались? Ну, не думаю, что гули такая уж проблема, если ты об этом спрашиваешь. Тогда ты явно ничего о гулях не знаешь. Расскажи про гулей. Поблизости в старых тоннелях живет группа зомби. Они попросили пустить их сюда. Разумеется, им сказали убираться к черту. Густаво нанял дополнительных громил. Кажется, это работает. Но все же соседство с этими омерзительными тварями, конечно, действует на нервы. Гулей, Я бы их даже как рабов не потерпел. Ты когда-нибудь задумался, что гули думают о тебе и о твоих друзья-снобах? Ну, я тут вспомнил, что у меня есть важное дело. Прощай. О чем ты думаешь? Мне кажется, мистер Лин напрашивается на неприятности, когда тогда...
Херберт Дэшвуд. Чертовски рад знакомству. Зови меня Смельчаком. Меня так все называют. Смельчак. А, это тот хуй, про которого все эти истории в новостях галактики? Это вроде звучит, досталось тебе не просто так? Может, тебе доводилось слышать ту пьесу на радио? «Приключения смельчака Херберта Дэшвуда». Это про меня, про мои золотые деньки. У меня даже был слуга Гуль. Можно спросить, тебе вообще-то доводилось встречать гулей? Конечно, доводилось встречать гули, они просто люди, выживают как могут. Да, несмотря на молодость, здравомыслие тебе не занимать. Поздравляю! Так, ты что-то говорил о радио, новости галактики. А тебе не доводилось слышать радиопьесу «Приключения смельчака Херберта Дэшвуда»? Тот парень с радиостанции сделал ее пару лет тому назад. Оформил в стиле тех шоу, которые были до войны. Получилось очень неплохо. И все правда. Ракополис, Мисс Чейз, все вообще. Конечно, из меня они сделали того еще чурбана. Может, Аргайл пару раз и спасал мою шкуру, но и у меня случались просветы. Да, золотые были деньки. Расскажи мне про Аргайла. Аргайл был моим слугой. Хотя на самом деле я не знаю, как правильно назвать того, чья работа постоянно спасать мою шкуру. Понимаешь, он был гулем. Еще до войны родился. Мы встретились, когда я украл его подружку в 41-м. С тех пор мы стали лучшими друзьями. Мы давным-давно расстались и так больше и не встретились. Если ты вдруг встретишь где-нибудь Аргайла, дай мне знать, ясно? Ручаюсь, ты можешь немало рассказать о гулях. Некоторые гули обосновались в окрестных тоннелях метро. Там есть группа так называемых диких гулей. Но эти вроде бы вполне социализированы. Я пытался объяснить соседям, что не все гули монстры, но им все равно. Смышленые будут держаться подальше от наших сорвиголов-охранников. Впрочем, если диких будет достаточно, они могут прорвать нашу оборону. И его верного слуги Гуля Аргайла. Сегодня мы расскажем вам историю под названием «Ракополис между молотом и наковальней». Не волнуйся, я могу разобраться с этой гульской проблемой. Ага! В тебе томится душа приключенца, прямо как во мне самом. Если бы я не отошел от дел, пошел бы с тобой. До недавних пор единственная опасность, которая грозила жителям в этом чудесном месте, это что тебя задавит чье-то раздутое самомнение. Но теперь поблизости завелись гули. Я пытался объяснить, что не все они хотят тебя съесть. Хотя часть из них, конечно, хочет. Но сложность в том, что поди угадай, кто из них кто. Густаво придерживается политики «сперва стреляй, а потом спрашивай, зачем пришли». Если у них есть мозги, они не будут лезть на рожон. Найди их! Я должен был догадаться. Но что это за мертвая женщина? И это что? Ее сердце? Внимание, тебе не о ней нужно думать, Дух. Через пару секунд сюда ворвутся работорговцы. Работорговцы? Вы привели сюда... Лучший слуга, которого может пожелать человек. Сильный, верный, чертовски хороший друг. Хоть от него и пахло, как от разложившегося трупа, но чего же еще ждать от гуля? Последний раз я видел Аргайла в Ракополисе десятки лет назад, но я не знаю, он все еще рядом, где-то рядом. Ракополис. Добро пожаловать в Тенпенни Тауэр. Ну, тут, по сути, какой-то мега-алкаш тусуется. Ворчит и ворчит. Точно? Эдгар,
Я с тобой разговариваю. Да. Да. Да блин, а как мне этих уродов убедить? Да? Невозможно же, наверное. Что? Так. Поторгуем? Думаю, мы можем поторговать. Вот что у меня есть. Ебать, у него оружие. А чё он такой магазин? Интересно. Так. Заколка. Блин. У меня заколка кончается. Дерьмо. Еще один довольный клиент. Что ты думаешь о соседстве с несколькими гулями? После смерти Тенпенни командование перешло ко мне. А поскольку я ненавижу гулей, думаю, ответ на этот вопрос чертовски ясен. Гули могут сюда вселиться только через мой труп. Понял. Не делать глупости, понял. Ща. Слава богу, все позади. Я тут не для твоего развлечения. Как скажешь. Я сейчас не на работе. Возвращайся, когда... какая разница? Чем быстрее начнем, тем быстрее закончим. Я доктор Бенфилд. Что тебе нужно? Много знаешь о гулях? Согласно моей последней теории, разрушительная болезнь, которой подвержены гули, в конце концов неизбежно превращает их в безмозглых убийц, вошедших в поговорку «зомби», с пристрастием к сырой человеческой плоти. Они неизлечимы, и симптомов ничем не смягчить. В общем, грустно все это на самом деле. Полагаю, ты не посвящал Гули свою маленькую теорию. Ну, нет, конечно, но у моих коллег есть изданные работы. Теперь кто-то должен проверить их исследования. Может, именно я это сделаю? Кто знает? Может, меня, наконец, опубликуют? Очень надеюсь... Вечер добрый. Так. Я товарищ Чен, возлюбленный вождь своего народа, безупречный слуга этого сообщества. Чем я могу тебе помочь? Приятно встретить человека, который имеет представление о гражданском долге. Спасибо, товарищ.
Полагаю, ты согласишься, что сила людей – это сила их вождя. Вот почему я все силы отдаю служению этому сообществу. Кстати, к вопросу о служении обществу. Тебе случайно не доводилось иметь дело с гулями? В частности, их убивать. Я создал комиссию для рассмотрения этой проблемы. Не беспокойся насчет гули, товарищ. Тебе надо расслабиться. Может, в твоих словах есть правда. Моя жена вечно твердит, что я ее с ума свожу. Что ты думаешь обо всей этой истории с гулями? Уверен, все закончится резней. Это серьезное дело, товарищ. Возможно, товарищ Гули присоединятся к твоему комитету. Ты что, смеешься надо мной, товарищ? Товарищ, Ты товарищ. недавно в наших краях? Я Маргарет Примроуз, владелица кафе Бомонт. Заходи как-нибудь. Я уже тут. Тебя достали гули? Шеф охраны Густаво уверяет нас, что он увеличил численность охранников и отдал приказ убивать всех зомби на месте. Интересно, понравится ли гулям твоя стряпня? Надеюсь, я никогда об этом не узнаю, но всем остальным нравится. Пожалуй, передохну малость и съем что-нибудь. Я жестко хочу впустить сюда гулей. Блин. Обеды. Вот любопытно, блядь. А как они, ну вообще, в принципе, шеф Густаво. А что с ним делать-то? Что ты хочешь? Помочь вам с гулями, где не скрывается. Правда? Ты? Если хочешь, можешь попробовать. Но когда коленку расшибешь, плакаться ко мне не приходи. Они окопались в близлежащих туннелях метро. Живут с бандами диких гулей. Будь поосторожнее, а то Рой чего доброго сам скоро в зомби превратится. Думаю, ты не от доброты душевной за это берешься, а? Как насчет 500 крышек? Оплата по факту уничтожения этого проклятого гуля Роя Филлипса и всех его сторонников. Давай-ка ты раскошеливайся. Ну, может быть, это и правда. В конце концов, с этим когда-нибудь пришлось бы разбираться. 200 крышек устроит? И вот, держи. Возьми эту винтовку с боезапасом. Но смотри, не облажайся. Рой Филлипс со своей бандой окопался где-то в туннелях метро на станции Уоррингтон. Главный вход они перекрыли. Попробуй пробраться через депо. 11 патронов, блядь. Ебанат, сука, на что они мне вообще? Мудила, блин. «11 патронов мне дал. Вау. Я, черт побери, вооружен и опасен. Кстати, он мне еще винтовку дал, да? Китайский автомат. Ну ладно, хотя бы.
Неплохо. Ну что ж, посмотрим, что из себя вообще представляет эта ситуация. Хорош. Мощно. Так, очень просто. О, 308. Ядерная батарея. Блин, он так встал, я подумал, может просто нормальный гуль на картонах сидел и вдруг встал. О, кайф. О, заколка. Вот чему я рад. Блин, надо антирадину хорошенько вмазать. Блин, типа крутой какой. Блин, хочу кровавую баню взять, когда уровень будет. Ёбаный бобаный, блядь. Место начала революции. Эй, ты там! Убери оружие и иди сюда. И без шуточек. Или схлопочешь пуль. О, найс. Что ты здесь делаешь? Таким, как ты, здесь небезопасно. Я Крой Филлипс. Да? Он ждет тебя? Что ж, тогда пойдем. Лучше не заставлять Роя ждать. У него норов еще тот. Поосторожнее. Так. Что вы делаете в туннелях метро? Я уже давно с Роем и его бандой.
Рой из тех парней, которые не берут пленных и не делают глупостей. А, да? Он прослышал об этом придурке Тенпене и теперь пытается провести нас в башню. У него есть план перебить всех этих ханжей-недоумков. Верь или нет, но я там когда-то отпуск проводил. То есть тут так дела обстоят. Ну... Окей. Удачи. Не, ну слушай, типа, ну, с одной стороны, как будто бы прикольно, но с другой-то, получается, он... Гуль-то реально вот эти вот плохие конкретно. Вот это вот забавно, да. Хорошо ситуацию мне обрисовали. Чисто какая-то тупо банда. Музыка со второго фолика, да. Хотя, кто его знает, может быть, не все так плохо. Басилин. Ну-ка послушаем, что он скажет. Привет, я Басилин. Я не думаю, что тебе можно сюда. Рой тебя видел? Надеюсь, ты знаешь, что делаешь? Если заявиться сюда без приглашения, могут быть неприятности. Приятно познакомиться, Бесси. Не волнуйся, со мной все будет в порядке. Я не хочу, чтобы кто-то пострадал. Ты, наверное, круче многих, раз тебе удалось пройти через дикарей. Нас они не трогают, но таких, как ты... Меня опять понесло. Рой мне все время говорит, что так нельзя. Красотка. Что тут делать? У Роя есть план, как провести нас в башню. К Тенпени. Он говорит, это дело времени. Он крутой, он никогда не сдается. Рой — это парень, который всегда добивается того, чего хочет. Вот почему остальные идут за ним. Что до меня, мне просто нравится, как он на меня смотрит. Снова заставляет меня чувствовать себя красавицей. Я бы куда угодно за ним пошла. Это милая. Так, ну что ж, Рой. Это еще зачем? Джонс. Эй, ты! Стоять! Кто ты, черт возьми? Тебе нечего волноваться, я и мухи не обижу. Мухи не обидишь. Смотри, а то получишь нож под ребра, а я заберу все твое добро. Поосторожней. Мы не особенно добры к чужакам, особенно таким разговорчивым. Так, ну... Мне удалось перебить ораву чокнутых гулей в тоннелях в метро. Ораву чокнутых гулей? Думаешь, это меня впечатлит? Мне ни капли не жалко этих тупых уродцев. Но они хорошо отпугивали таких гладкокожих ублюдков, как ты. Так, что вы делаете в тоннелях метро? Выжидаем, планируем, готовимся. Тенпени со своими типа аристократами не смогут вечно не пускать нас в башню. У нас есть права, и мы возьмем то, что наше, по праву, если они не хотят отдавать нам это добром. В тоннелях вы в безопасности? Зачем вам вообще эта башня? Гулям не нужна роскошь и комфорт, значит? Ты считаешь, гули должны ютиться в мрачных сырых норах на пустошах? Да, наглости тебе не занимать.
Ну ладно, давай, погнали на башню. У меня уже есть план. Они считают меня чудовищем. Я покажу им настоящих чудовищ. Мы напустим на них своих диких собратьев. Пусть разорут в клочья этих мерзких ханжей. Весь вопрос только в том, как пройти через аварийный выход. Видишь ли, там есть дверь, которая ведет из подвала башни в туннеле метро. Наверняка ее как-то можно открыть. Так. Ты ничем не лучше Тенпенни. Если я не лучше Тенпенни, тогда он просто обязан пустить меня в башню. Но он не хочет. Так что придется его заставить. Может быть, они были бы не против, если бы ты тут жил? Those snooty bitches probably can't stand living with each other, let alone with us. It won't work. Then we'll do Он it аж my way. по-английски поговорил. You get that escape door in the Tenpenny basement open, and I'll unleash those ferals on them. Поговорим о Тенпенни. А что такое? Я думаю, что смогу уговорить их впустить. Думаешь? Ну надо же. Попытайся, конечно, но ты бредишь. Я согласен подождать немного, но потом сделаем, как я сказал. Следи за своими словами, иначе я за себя не отвечаю. Привет, Ифрит. Здорово. Я не со зла, у меня нет предрассудков. Ври больше. Нет, правда, я серьезно, мне все равно, гуль ты или нет. Да? Ладно, как скажешь. Быть гулем ничуть не хуже, чем то, с чем приходится жить остальным. Твоя глупость, к примеру. Что ты с этим сделаешь? Уж кто каким уродился, ну или если уронили в детстве. В любом случае, чего не изменишь, того не изменишь. Придется жить с этим. Ладно. Так. Оу. Что это у нас тут? Книжка? Оу. Патроны? Так. Как же мне их, сука, убедить-то? Дратиста. Хочу по электронке. Погоди, туннель генератора. Вход только для персонала. Нужен ключ. Так, хорошо. Ай, давай пойдем по той стороне.
Ебать его рот. Красный пропуск. Здесь небезопасно. Кажись, это мой билет. С красным пропуском я смогу пройти в генераторную. Да, ну-ка. Ай, ёпта. А, нет. А что за красный пропуск такой тогда? Вообще не понял. Убей его. Гуль, который выжил. Здесь небезопасно. Блин, ну вообще хочется их прям так по-мирному впустить. Чтобы потом вдруг этот Рой взял и ёбнул кого-нибудь из них прям там. Вот это было прикольно. О. Какие большие животные. Тут может быть опасно. Стоп, стоп, не мельтеши. Ну и как там эти гули? Я собираюсь найти мирное решение на вашего конфликта с гулями. С Роем Феликсом нельзя договориться, поверь мне. Но вперед, попробуй его образумить. Это твои плохо. Что ты можешь мне рассказать про подвал Танпэнь Тауэр? Про генераторную? А какого черта тебе вообще что-то о ней знать надо? Туда вход строго воспрещен. Об этом нельзя говорить, что какой-то большой секрет? Но мне некогда трепаться с идиотами, так что если у тебя не что-то срочное, разговор окончен. Тут есть аварийный вход в туннели, ну, знаешь, которые еще от бомб строили. Мы подключились к энергосети метро и питаем наши генераторы. Но мне некогда изображать из себя экскурсовода. Так что если у тебя не что-то срочное, разговор окончен.
Если я пообещаю ничего не трогать, ты меня туда пустишь? Ключ только один, он у меня. И я его тебе не дам. Однажды я его потерял, пришлось новый делать. Тенпенни мне чуть голову не оторвал, так что забудь. Тенпенни мертв. Не... Тенпенни никогда не задерживает зарплату. Прикольно. Так. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Жизнь-то конченый, конечно. Он до сих пор стреляет, стоит. Проебался везде, где-то возможно, вообще в принципе. Да ё-моё. Не в Вегасе, если получится в карман положить гранату, она работает. В тройку не помню, а вот в четверке она не работает, по крайней мере, у меня. Хединг, ридинг. Спящий здорово. А как это вообще? А, блядь. Да не ворчи ты, ну. Ладно. То есть в любом случае какой-то пиздец. Непонятно. То есть... Чё? Шо это хуйня, шо та хуйня? Одинаково. Ну, что с Роем Филлипсом и его... У тебя проблемы с теми гулями? Может, все на самом деле просто. Надо туда-сюда походить. Сказать одно другому, сказать одно этому.
Тебе хватит. Да ё-моё. Ладно, короче... Впущу, короче, Гуля. Насрать вообще. Пускай соло заходит. И тут я начал шмалять. Ну да. Молодец, малыш. Встретимся у входа. Молодец, малыш. Встретимся у входа. Дам тебе кое-что, чтобы уберечь твою задницу от дикарей. Молодец, малыш. Встретимся у входа. Молодец, малыш. Молодец, малыш. Молодец, малыш. А, у меня оружие пропало. Молодец, малыш. Я малыш. Вот, возьми маску. Она защитит тебя от дикарей. Только не подпускай их близко, а то унюхают. И не забудь ее надеть. Так. Маска Гуль. Окей. А. Вау. Да, это жестко. Ну, такое себе на самом деле. А что если... Молодец, малыш. Встретимся. А, если я взорву, то дверь открывается. Понял. Так пошел этот врой в жопу, серьезно. Типа... Гули гульный посрать вообще. Бью его нахер, ну серьезно. Что-то они там такую разруху устроили, просто все дикие гули типа напали и типа вообще что-то рофла не понимает от этого. Мне прежде всего смельчака как-то типа жалко во всей этой ситуации будет. Там как бы мразей до хера, да, но все-таки там есть смельчак. Убей его, чел. МБ гранатой го? Да, пойдет. Конечно, можно было бы уничтожить, устранить их поэффективнее, но и так сойдет. Тут может быть опасно. Не нравится. Отлично. Молодец, малыш. Да.
Малыш таки справился. Серьезно, ты так пойдешь? Что тебе нужно? Ты конченый? Отлично. Да, у него странное предпочтение в выборе снаряжения, конечно. Украл у мертвецов, вау. Негодяй. Харон все ворчит и ворчит. Блин, на самом деле, да. Самый единственный, типа, как будто бы нормальный вариант здесь это, ну, вот так вот убить их. Но мирное решение, я не знаю даже, как это реализовать, вообще бред какой-то. Что там херня, что тут херня. Никто не хочет базарить. Хотя разве что может быть... ёбаный рот. Так, дай попробую еще одно кое-что. Попробую сходить к смельчаку. Эй, привет! Ну? Привет. Да, музыка хорошая. Эй! Ты напоминаешь... Нет. Голяк. Они мертвы. Посол доброй воли. Наступил новый день в пустошах Вашингтона. Погоди минутку. Добро. Что? Все гули, которые пытались пробраться внутрь, мертвы. Didn't think you had it in you. Guess Даже you proved me по-английски wrong. заговорил. Good job. Knowing those ghouls are gone takes a load off my mind. Thanks. You'll be wanting the reward now, won't you? I suppose you've earned it. There's your caps. Contract fulfilled, debt paid. 700. Так. Письма. Так. Ментаты. Так.
Еще один довольный клиент. Я... Эй, привет. Муж теперь только о тебе и говорит. Знаешь, как это раздражает? С тех пор, как тебе удалось уничтожить этих грязных паразитов, дела идут просто великолепно. Пока. Эй, гули нас больше не станут беспокоить, верно? Спасибо за то, что гули нам... Всего Пожалуй, передохну малость и съем. Ну, меня обуревают сильные сомнения. И все имущество разъебано. Теперь это совершенно другие люди. Ну, Ебать. Ну, где-то должно быть. Нормально. О, щит. Не нравится. Не нравится мне это место. Отлично. Блин, вот Что тебе ты нужно? меня вот этой темой достаешь, чувак. Отлично. Я более чем уверен, что они там сами справятся. Ну, даже если не справятся. Мне только в плюс, как будто бы. Музыка какая классная. Вот на самом деле, как будто бы это одна из самых лучших концовок для данного квеста. Та другая, как будто бы, ну, ты просто тупо подчинился и затерпел, что-то в этом роде, знаешь. Ничего хорошего. Никакой чувства из завершенности. Наоборот, как-то неспокойно на душе. А тут, ну, знаете, какое-то чувство завершенности есть. Какой-то импакт. Так, а где-то чмо? Охранник. О, у него палец можно взять. Ты замок сейва открыл и убежал? Нет. Но я сделал две вещи. Я взломал его с помощью этого. Добро пожаловать. Так называется. Твое. С помощью заколки. И потом еще взломал компьютер. И... ну, просто не прожал.
тему. Открыть замок, потому что он и так уже открыт. Так, погодите, а где тут... Ну... Маргарет Примроуз. Внимательнее. Вперед, детка! Там вовсю идет резня, мы поговорим потом. Резня, детка. Это резня, детка. Детка, это резня. Детка, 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 я не твоя конфетка, петка. Да сколько их тут? Ах, бедный смельчак. Вот реально его жалко. Вот кого-кого, а вот смельчака жалко. Очень подходящая музыка. А, так тут этот алкаш жил. Он был алкашом. Торговец Джонтауна рассказывал. Ща бедолагу просто тут уничтожит, походу. Ну где-то должно быть безопасно. Умри, тварь! Блять. Меня задело радиацией. Блин, случайно. Посмотрите-ка на этот бардак. Но мы тут скоро все приберем. И здесь будет рай для гули. Посмотрите-ка на этот бардак. Но мы тут скоро все приберем. И здесь будет рай для гули. Ой, ты посмотри, коня гатюкай. Так, давайте подождем 24 часа. Или 72 часа. Да, прибрались реально, слушай. Красиво, красиво.
Не, ну молодцы, молодцы. У кого я ворую? Хм. Чистенько. Свободный люкс. Но я думаю, свободный люкс должен достаться мне. Да. Ой. О, привет. Здорово. Даже не знаю, как тебя благодарить. Ну... И каково жить в Темпейн Тауэр? Это здорово. Рой был прав. Вот как надо жить. Ладно, вот что у меня есть. Что предложишь взамен? Ну... Неплохо, неплохо. Ладно. Погоди, чё? Щиток рейдеров? Ничего особенного, к сожалению. Так, а где этот хер? Эй, малыш, я в тебе ошибался. Малыш, молодец. Да. Ну и каково тут жить? Странно, на самом деле. Перед тем, как сбросили бомбы, я тут как-то проводил отпуск. Здесь был курорт для сильных мира сего. Никогда не думал, что мне придется драться за право сюда войти. Видимо, совсем давно тут была плантация. Забавно, не так ли? Тут в основном хлам, но вдруг чего пригодится. Да, и мне попалось оружие и броня, так что их и продаю. Типа ему досталось... понял. Типа вещи Густава. У него тут много всего. Ну, прям не то, что прям много-много всего. Но... Что есть, то есть. Так. Ротикомет, Радикс. Импульсная мина. Так. Окей. С тобой приятно вести дела. Живи, пока живи. Блин. Знаете что? Вообще неплохо получилось, как будто бы. Чисто, конечно, смельчака жалко, но в принципе неплохо. Если брать во внимание то, что это гули, которые живут уже, ну, не 100 лет. Ну, чисто, знаете, те, кто выживают прям. Они застали те времена, все такое, ну, видали всякого. Честно сказать, вот
они заслуживают того, чтобы выжить. Если ставить такой вопрос, как кто заслуживает больше жизни, типа они или какие-то, ну, Рада тебя видеть. челики, то лучше, конечно, гули. Ну и где этот хер, я не понимаю. Привет. Привет. А, он на башне, наверное, как Тенпенни стоит, сука. Рад тебя видеть. Привет. Народ потихоньку прибавляется. Лол, это кто такие? О. Да, тут хитскан. Хотя ложно может показаться, что тут типа, ну, прожектайлы с какой-то баллистикой, но нет. Баллистики тут нет вообще в принципе. Ну, есть какая-то тема с разбросом, вся херня, но полет снаряда пули вообще нету. Тупо хитскан с рандомным разбросом. Привет, пацан. Спасибо тебе за Я помощь. стал пацаном. Гораздо круче, чем на пустошах и в грязных тоннелях, это уж точно. И чё? Следи за... Да. Ничего, никакой награды. Эй. Блин. А, не настолько Это же прокачан. наш герой. Наш герой. Совершил такую страшную херню. Но... Ну, нормально. Нормально.
Так, где я? Робин Драйв. Робин Драйв. Любопытное название. Ну тут есть какой-то один дом, но он ну точнее, там дверь заколочена. Может, разве что с другой стороны? И нет. Вот это вот здание какое-то непонятное. Какой-то заводик. Не, я вообще начинаю видеть проблемы в плане красноречия и интеллекта. Некоторые квесты вообще типа, ну, нахуй положено, так сказать. Два утюга. Кто эти ребята вообще? Мистер помощник. Ну, вроде мирный. А откуда взялся этот? Внимательнее. Кто? На ёпта, я угай. Так. Каннибал. Так, кровавую баню. Кровавую баню, кровавую баню. Кровавую баню. Берем. Все-таки разок хочется кровавой бани. И урон повысился. И как-то сейчас веселее начнут они рассыпаться. Веселее. Кто такие вообще? Привет! Жестянщик Джо. Я Жестянщик Джо, главный поставщик запчастей для роботов на столичной пустоши. Что продаешь? Ты удивишься, узнав, сколько всего можно приспособить, чтобы держать робота на ногах. Ну, давай мне весь металлолом. Так, что, продаешь роботов? Спасибо! К сожалению, все эти роботы уже проданы. Мне осталось только их доставить. У меня остался один храбрец, на которого пока нет заказчика, но эти РЛ-3 довольно привередливы в выборе друзей. И, по-моему, ты ему не нравишься. Ничего личного. Ты пойми. Переборчивый робот? Как такое возможно? General Atomics сделала из него отличного солдата.
А искусственная личность запрограммирована придерживаться строго этического кодекса. Просто некоторые правила чуть более размыты, чем остальные. Так что он не станет путешествовать с тем, кого сочтет слишком радикальным. Ты просто не хочешь мне ничего продавать, да? Поверь, жестянщик Джо никогда не упускает возможности заключить сделку. Так что, если этот храбрец согласится с тобой пойти, я его мигом продам. У него просто проблемы с настройками. Он не станет путешествовать с тем, кого сочтет слишком радикально. Тебе придется распрощаться с другим спутником. До тех пор я его для тебя придержу. Пожалуйста, проходите. Дай больно ты нужен мне. Пойдем. Всего лишь один спутник, возможно, оказывается. 3 это уже много, кажется. Кажись, это мародер? Да, мародер. О, робко. Так. Побродим. Я, кажется, уже, не смогу никогда истратить эти патроны от автомата. Стоит, что-то смотрит. Комбинезон робко. Да не ворчи. О. Задавила продавца. Еще книжка. Офисы, кафетерии. О, есть один робот. Блин, чел прикрывает.
Оу, ёпта. Они так мирно, хорошо живут с тарканами этими. Кротокрыс. О, суперкомпьютер не работает. Ну, охуенно. Вот ты где. Тьфу, слава богу, все. Так, надо как-то включить питание, насколько я понимаю. И чё? Тут может быть опасно. Да, блять. Правая, левая нога минус 1000. Нихуя себе.
Бекинсдейл. Так, ладненько. Значит, что? То телепортнемся лучше. Гардашейд. Судно Мэрил. В Ривет-Сити. Там, блин, была какая-то особа, которую надо найти. Которая должна приютить, по сути, товарища одного. Никаких проблем в округе? Я на Да. Харгрейвы. Мистер Лопес. Мы еще не знакомы. Впрочем, я не из тех, кого запоминают при знакомстве. Меня зовут мистер Лопес. Почему я тебя не помню? Меня никто не помнит. У меня незапоминающаяся внешность. Не переживай. Это не будет твоей проблемой надолго. Да. Как же поздно, мне пора. Ладно. Погодите, я с ним говорил? Тут вроде все в порядке. Так. Ты кто? Психа есть? Мне очень надо ширнуться, но я на мели. Ха-ха! Торгую наркотой, но сижу без денег и ширнуться не на что. Ты, наркоман, говори, где твоя заначка жива. Ладно. Я краду колеса у доктора Престона. Напротив заведения Стейли есть пустая каюта. Там в шкафчике тайник. Почему вы живете на корабле? Здесь безопасно. Нет ни рейдеров, ни супермутантов. Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Вот он идет, вон он, наркоман. Так точно, сэр? У тебя много проблем с мужчинами на корабле? В смысле, приударяет ли за мной кто-нибудь? Нет, они почти все вежливые. Не обращают на меня внимания, даже когда я сама с ними заигрываю. Вот, например, Диего. Так вы с Диего любите... Блин, вот... Я просто какой-то левый хуй и такой сразу, чё, пристаю, да, чё? Чё там, любите друг друга, да? Ну, кто-то из нас точно любит другого. Но мне порой кажется, что он меня вообще не замечает. К сожалению, нельзя насильно привлечь внимание мужчины. Особенно, если он священник с дубовой головой. А-а-а. Я сдаваться не собираюсь. Я знаю, что мы созданы друг для друга. Священник. Понял. Идея создания оружия выживания. Появилась идея, как создать оружие для выживания. По всем пустошам железнодорожные костыли. Стреляющий костылями подался.
Интересно. Арбалет. Беннон. Доктор Ли, мы оба знаем, что Беннон вовсе не является родителем интересов Rivet City. Его интересует только выгода. За лишнюю крышку он бы продал собственных детей. Если бы они у него были. Если его следует убрать из этого, я был бы рад заменить его на это посту. Сигрейв. Мне не хочется втягивать в подковырные интриги. Беннон не совершил никаких ошибок. Если со временем его действия не нанесут вред Rivet City, член совета рассмотрит этот вопрос. А до того мне есть чем заняться. На моих плечах лаборатория. Письмо, компрометирующее Сигрейва. Компрометирующее. Код моей модели А321. Я искусственный человек из Содружества, и я собираюсь пройти имплантацию памяти. Я нахожусь в Ривет-Сити и уже прошел пластическую операцию, так что я больше на себя не похож. Я все еще не могу привыкнуть к новому звучанию своего голоса, но скоро я забуду, что раньше говорил по-другому. Я делаю эту запись по просьбе Пинкертона, который изменил мое лицо и сделает также трансплантацию памяти. Это будет последним свидетельством того, кем я был, кто я пока еще есть. Я хочу жить собственной жизнью, быть самому себе хозяином. Я работал в бюро робоконтроля Содружества. Но я покончил с той жизнью. Мне надоело быть чьей-то собственностью. Ты, наверное, недавно Я не дефектен. С каких пор самоопределение стало дефектом? Когда все это закончится, я стану кем-то другим. Такова цена моей свободы. Моя смерть пойдет на алтарь моего нового рождения. Возможно, я войду в легенды как тот, кто ушел, и вдохновлю своим примером других. Однако не хочу лгать. Я делаю это по эгоистическим соображениям. Я дико напуган, и бегство мой единственный выход. Ага. Все беру. Отель у... Дас. Не попадались по дороге? Das. Das. У нас nicht. Блин. Авраам Вашингтон. Так, попытка добыть декларацию независимости, кажется, провалилась. Сидни, чертова баба, которую я нанял, сказала, что сможет сделать это. Прошло уже много месяцев и ни слуху, ни духу. Держу пари, она или мертва, или сбежала с выданным мной авансом. Все, больше никому не буду доверять. Попросил Хартнесса просматривать, не появится ли она, если, конечно, она вообще когда-нибудь вернется в город. Вот что бывает, когда посылают женщину делать мужскую работу. Жестко. Поиски артефактов Линкольна. До меня дошел слух, что в историческом музее все еще хранятся предметы, связанные с именем Линкольна. Думаю, мне не стоит ограничиваться коллекционированием документов. Если я смогу заполучить эти сокровища, единственная проблема — надо найти кого-нибудь похрабрее себя самого, кто смог добраться до музея. Экспедиция за колоколом свободы. Некоторое время назад я встретил одного путешественника, он показал мне нечто, что, по его словам, являлось фрагментом подлинного колокола свободы. Чушь! Колокол свободы не поврежден и находится в руинах Филадельфии. Я профинансировал экспедицию в ту дыру в надежде, что моя музейная коллекция сможет пополниться колоколом. И чё? Типа это все вещи Авраама Линкольна, он хочет сказать? Гаечный ключ. Никаких проблем в округе? По крайней мере, Я ничего выискиваю такого, чтобы звать смутьян. охрану. Не попадались по дороге? Чего ты хочешь?
Где твои родители? Мама, скорее всего, пьяна, а папа умер. Жестко. Можешь радоваться, сволочь. Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? В смысле? А что за наезд? Харгрейв. Крестьянка. Само по себе тут чисто не станет, это моя работа. Вы с Генри Янгом не родственники? Генри — это мой муж. У меня есть дочь, Си-Джей. Она где-то тут, неподалеку, с Джеймсом Харгрейвом. Си-Джей. А почему позволите этому Джеймсу Харгрейву играть с вашей дочерью? Бедное дитя. Его мать, Тэмми Харгрейв, из проблемных граждан. Она слишком много времени проводит в баре у руля, пьет и ругается по-черному. Мне так жаль его. Надеюсь, моя малышка хорошо влияет на мальчика, но я беспокоюсь за них обоих. Чем вы тут занимаетесь? Нам повезло. Нам не приходится сражаться за выживание. У нас нормальная работа. Я драю коридоры. Может, по ним это и незаметно, но это только для тех, кто их прежде не видел. Прощай. Эй. Тебе мой никчемный сынок Джеймс не попадался? Сука, ебать. Меня зовут Тэмми. Тебе мой сынок-бездельник не встречался? Маленький паршивец. Вечно только и ищет, какую бы пакость учинить. Плохих детей не бывает, только плохие родители. Вот ведь бред собачий. Сразу видно, что у тебя нет своего вопящего паршивца. Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Не лезь ко мне со своими проблемами. У тебя проблемы? Зиммер думал, что ты андроид, а не волнуйся, мне удалось ему втолковать, что к чему. Так я и знал. Что-то мне в этом старичке не нравилось. Андроид? Господи боже. В любом случае, спасибо за помощь. Я это очень ценю. Она входит в состав городского совета. Ее лаборатория... Угу. Добро пожаловать к снаряду и шрапнели. Лучшего оружия нигде не сыщешь. Это быстрая доза. В смысле, так лавочка называется. Быстрая. У тебя такой вид, как будто ты свою дурь лично пробуешь. Нет, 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 я таким не занимаюсь. Только Полли, в смысле, пробует. Он мой муж недотёпа. Так твой муж наркоман? Он безнадежен. Я стараюсь не пускать его в лавку, чтобы он нас не обокрал. Рано или поздно его кто-нибудь прикончит. Говорят, Анджела Стейли неравнодушна к Диего. Бедняжка. Как бы мне хотелось ей хоть чем-нибудь помочь. Этому парню надо ее просто трахнуть. Обоим пошло бы на пользу. Ну да. Садись, где тебе удобнее. Сейчас кто-нибудь подойдет. Позволь мне представиться. Я Гэри Стейли, шеф-повар и гурман. Я буду готовить твою трапезу. Мое фирменное блюдо — кексы из болотника. Так, хотя игуана тоже пользуется спросом.
Беличье мясо. Может, тебе стоит присесть в уголке? Я проверю, есть ли у нас беличье мясо. Да, он каждый вечер приходит к концу дня в надежде, что Синди даст ему закрыть лавку.
Слава богу, она слишком умна, чтобы ему это позволить. Да, я в курсе. Слава богу, он священник. Я хоть уверен, что между ними ничего нет. Отец Клиффорд выгнал бы его в заши, если бы что-то узнал. Вот наше меню, сэр. Какой-то вайб от бразильского сериала есть, вы знаете. Сейчас там жена смотрит бразильский сериал. И практически одно и то же. Спасибо за визит на галеру Гэри. Могу я принять заказ? Хорошо прожаренной крысятины и вина. Бутылку оставь. Ага. Вот как? Мой муж сбежал, а потом погиб. А я осталась одна растить его отродье. Так что не учите меня жить. Лучше помогите материально. Ага. Ага. Это Джеймс. Моя маленькая ходячая неприятность. Если бы можно было, я бы тебе его продала. Вообще-то я занята. Если у тебя больше нет никаких личных вопросов. Я... Впрочем, ладно. Извините, мистер. Ага. У руля. Чего ты хочешь? Что ты там говоришь про мою маму? А ну, возьми свои слова обратно! Сбеги из дома, еба. Я тебе покажу. Я вам всем покажу. Когда меня не будет, мама будет по мне плакать. Мам, у меня все. Я пойду поиграю с Си-Джей. Эй! Никаких проблем в округе. Здравствуйте, мистер. О, Виктория Уотс. Это был хороший поступок с твоей стороны отдать Зимеру деталь и сказать, что андроид мертв. За это я поделюсь с тобой информацией. Андроида переделал один человек по имени Пинкертон. Чтобы до него добраться, тебе это не полностью изменит внешность, но ты сможешь ощутить, как... Лучше, чтобы нас никто... Андроид... Это не... Никаких проблем. Привет. Извините, в чем твоя проблема, мистер? Это... Ладно. Привет. Извините, мистер. Мне нельзя Пока. В чем твоя проблема? Вот. Извините, мистер. Здрасте, мистер. Вот это интересный момент. Они оба убежали. Извините, мистер. Эй, М. привет. Мне страшно. Ты проводишь меня домой? Отведи меня к маме. Спасибо. Мне нельзя разговаривать. Пока.
Хотя погоди-ка. Окей, я знаю, где он. Попробуй пойти к его матери. И типа... Там происходит суета или нет? Типа, о, где мой мальчик? Где мой мальчик? Я никогда не забуду. Ничего интересного, типа. Придется там прокидывать какое-то красноречие или нет? Ты просто уголовник, но я готов дать тебе еще один шанс. Подведи меня. Привет, я... Ну и где там пенчуга? Впрочем, ладно. Эй, я не ищу неприятностей. Оглянись вокруг. Он крепко подсел на эту дрянь. Так. А, погоди, нет. Медицину надо. Дай знать, даст... Дай мне знать, если поступит что-то Сообщи новое. мне или кому-нибудь из охраны, если увидишь что-то подозрительное. Эй, привет! Приятно познакомиться. Я Вера Уизерли, хозяйка гостиницы Уизерли. Какие-нибудь интересные сплетни слышать доводилось? Не стоило бы тебе этого говорить. Он под... Что, не знаешь? Анжела втюрилась в Диего. Окей. Но... Еще? Говорят, мистер Лопес совсем сдал. Он часами стоит на самом верху надстройки и молча смотрит на город. Вера, твой племянник Брайан потерял родных, ему негде жить. Бедный малыш. Я знаю. Не волнуйся. У меня есть возможность сделать так, чтобы он был... О, это чудесно! Если ты когда... Блять. Я сейчас скажу Брайану, чтобы он пиздохал нахуй, блять, через всю пустошь. Прямо к тебе. Нормально. Он, малыш, Эти стены ничто не пробьет. способный, Болотники выживет. что-то присыпали в последнее Вчера в время. городе была какая-то битва, что ли? Охранник. Угостишь девушку выпивкой, морячок? Вот это мне в мужчин...
Да, когда я рыгнула, она это сказала. Никаких проблем в округе? Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Верхняя палуба. Сэр? Они меня зовут Сестра. Не спрашивай. Но ты же мужчина, почти тебя зовут Сестра. Издеваешься, да? Твое счастье, что здесь охраны, плюнуть некуда. А то бы я тебе шею свернул. Ты меня не... У меня есть работа. Умнее. Я к вашим услугам. Забавно. Ты в клинике Ривет... Ограбить вас было бы несложно, проблем с ворами не возникало. Лучше ничего не затевай. Ну, если у тебя медицинские... Так, мне нужны лекарства. Спасибо. Так. Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Привет. Я уже рассказала. Этот человек не пытался тебя заставить искать его ручного андроида, а? Я уже сказала ему, что... Что? Что? Мы с твоим отцом... Мы долгое время работали вместе. Мне кажется, мы правда могли что-то сделать. Но потом появились сложности. Проект пришлось свернуть, и твой отец исчез. Я вернулась сюда, в Ривет-Сити, и создала эту лабораторию. Ривет-Сити. Привет. Я Дженнис Каплински. Оу. Пупс, оказывается, тут стоял. Если ты уйдешь с дороги, нам Прошу прощения. Я помогаю доктору Двигай тяжелые вещи. Сейчас не самое подходящее. Если ты что-нибудь узнаешь, пожалуйста. Приятно было.
Держись от меня подальше. Что тебе нужно? Ты что, из этих? Из кого? Да, я из их числа уже много лет. Нет, я не хочу обратно. Я лучше умру, чем опять попаду в рабство к этому жуткому Алистеру Тенпенни. Не беспокойся, я никогда не выдам беглого раба. Серьезно? О, спасибо. Ты можешь мне помочь? Я вся извелась из-за него. Даже ночами не сплю. Я подумаю. Ну, ты мне поможешь или сдашь работорговцу? Держи пистолет. Спасибо. Я пойду к... Мне нечего тебе подарить, но... Если тебя когда-нибудь занесет на север, там есть тайное убежище рабов. Храм Единства. Храни тебя Господь. Говорят, Анжела Стейли в тебя влюблена. Ты о чем вообще говоришь? Я духовное лицо. Забудь. Неважно, что думает она. Ты совершаешь ошибку, отказываясь от любви Анжелы. Отец Клиффорд говорит, что она мое испытание, мое искушение. Я должен выбрать между ней и церковью. Я выбрал церковь. Я отец Клиффорд. Блин, этот отец Клиффорд, по-моему, сам хочет выебать этого Диего. По-моему, мистер Лопес склонился мимо убийства. Да, я знаю. Он нередко часами простаивал на наблюдении. В районе 3. Что? Если это правда, я лишу его сана. Мало того, что он грешит... Они были прямо у меня перед глазами на полу под открытым небом. Он вынудил меня. Если я не найду нового причетника, это может привести... Храни тебя. Давай. Не благодари. Да, красотке придется заменить несколько столов и стульев. Наверняка сопрет что-нибудь с нижней палубы. Вчера ночью было так шумно, совсем не спалось. Может, в быстрой дозе найдется что-то от бессонницы? У Синди любая. Привет. Блин. Привет. Никаких проблем в округе? Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Никаких проблем в округе? Если увидите что-нибудь необычное, обязательно сообщите охране. Забавно. Наверное, тебе неизвестно, с кем ты говоришь. Я Денверс, заместитель начальника охраны. Так ты подчиняешь шерифу Харкнессу? Я его зам. Мои смены ночные, а его дневные. К чему вообще этот разговор? У меня полно дел. Ты не знаешь, где Си Джей Янг? Кристи сказала мне, что они пропали.
Надо сообщить остальной охране. Да, что ты можешь мне рассказать про доктора Ли? Что такое Джеймсом Хартгрейвом? Молчишь, как просто сомневался. От него я ему. Его мать пьянчуга. А, да. Если кто-то взял твое, иди и забери. А по остальным вопросам... Понял. Когда убьют, тогда и обращайся, ты. Я выискиваю смутьянов. Не попад... Жаль, у меня не хватает смелости со всем этим покончить раз и навсегда. Блин, ну это чё? Настоящая отвага нужна, чтобы жить. Самоубийство — выход для трусов. Возможно и так, но мне незачем жить. Самоубийство — грех. Если ты покончишь с собой, твоя душа не попадет в рай. Так говорит отец Клиффорд. Но я что-то не знаю. Мне надо подумать. Ты не знаешь, где Си-Джей Янг? По-моему, они бегали по мостику. Хотя вряд ли это были они. Детей туда не пускают. А я остались по дороге. Вон они, блядь. Так. Да блин. Оставь меня в покое, это не твое дело. Да ну ты мне не нужен, блядь. То есть тебе насрать на него? Эй ты не знаешь, где Сидж? Да. Окей. Йоло! Аж щекотно стало. Окей. Мне страшно, ты проводишь... Спасибо, дяденька. Мама, скорее всего, пьяна. Я тебя помню. Ты жадина. Да что я такого, бля, пожадничал нахуй, я вообще не помню. Сам себе создал квест. Сказал пацану, убегая из дома. Потом его и нашел. Я тебя помню. Ты же... Да нахуй, если не идите просто. Извините, мистер. В чем твоя проблема, ми... Че, все, пиздец? Привет. Извините, мистер. В чем твоя проблема? Вот так вот. Я пойду поиграю Извините, с Джеймсом. мистер. Ты в порядке? Бенон. О, Бенон. Ты в порядке? Выглядишь ты не ахти. Рад тебя видеть. Чем ты хочешь заняться, Джеймс? Я не знаю. А чем ты хочешь заняться? Я не знаю. А чем ты хочешь заняться? Прекрати! Ты дура! Моя мама говорит, Один ты из уродина новых и эмигрантов дрянь. на прошлой неделе умер от радиации.
Да, говорят, На корабле вода немногим лучше. Если там вскоре не станет поступать чистая вода, все мы кончим тем же. говорят, Привет. городской совет планирует установить поручни на полях. Здорово. В чем твоя проблема? Си-Джей, давай играть в убийцу. Ты будешь типа как моя мама, а я маньяк-убийца. Мне это не нравится. Давай лучше поиграем в прятки. Да, Джеймс собирается быть убийцей. 100%. Он убьет ее нахуй однажды. Короче, он серийным маньяком станет, который женщин убивает. На почве ненависти к своей матери. Или типа того, знаешь. Пора идти домой. Закончу завтра. Что тебе нужно? Она вернула. Спасибо тебе. Лучше, чтобы нас никто больше с тобой вдвоем не видел. Это не полный. Я выискиваю смутьянов. Не попадались по дороге? Лишние рабочие руки нам... Спасибо. Я за... Приятно было. Вечер добрый. А где это... хрень? На что пялишься? Я... Пьяная. Эх, ладно, пойдем отсюда. Надеюсь, тебе удалось найти для меня жилье? Да, пизду через всю пустошь, нахуй. Ты... Правда? Она нашлась! Ой, спасибо тебе огромное! Это просто класс, сколько ты для меня делаешь. Другие люди просто мимо бы прошли, хоть 100 раз я за ними бегай и кричи. Я соберу барахло и отправлюсь туда прямо сейчас. Заходи навестить меня. Я не понимаю, как он доберется вообще, типа, ну... Твое появление совершенно неожиданно, но его нельзя назвать нежелательным. Почему огненные муравьи все еще появляются в туннелях метро? Боюсь, это я виноват. Последняя порция мутагена была введена всему потомству муравьиной матки. Там были сотни личинок. Боюсь, что вылупившись, огненные муравьи, которые встречаются тебе сейчас, это просто остатки Я точно не знаю. Это такой удар по моим исследованиям. Однако прежде всего я должен остаться здесь и бросить все силы на поиски нужной формулы мутагена. Исследуешь, да? Мутаген, да? Поиски ведешь. Понял. Он прям как Уолтер. Такой же работник месяца. Блядь! Хуе! Целый, сука, медведь. Ёб твою мать. Господи. А как это законтрить-то, блин, ну, в натуре? Это же вообще жизнь какая-то.
Вот так вот и умираешь, это, ну, реалистично, я умер вообще. Очень реалистично. Туда. Аж череп лопнул у него. Так. Амбла Экспресс. Да, кстати, я совсем забыл. Бабуля Спаркл. Так, стоп, а где... Мой чел? Только посмотрите, к нам гости пожаловали. Небось, у тебя тут важные дела, раз тебя сюда занесло. Здорово, но ничего, грубо. не буду совать нос. Не проще поторговать? Это при... Рабочий комбинезон. Латекс. Так, есть новости? Какое-то время назад сюда приходили незнакомые типы и говорили, что ищут какого-то чистоплюя из убежища. И я сказал, что ничего такого не видела, и послал их куда подальше. Но может они еще где-то здесь, если тебе приспичило им помочь. Ага. А вы тут что делаете? Мои мальчики охотятся на болотников. Самое нежное мясо, какое только бывает. И оно потом не просится наружу, как мясо крота-крыса. Эти твари жутко опасные. Оглянуться не успеешь, как голову отхватят. Ты там поосторожней, их там до хрена. Погоди, а что за мальчики у нее? Закусочная на верфи, капитан Пегли. Эй, привет! Что тебе нужно? Как много продавцов. Так, погодите, может что-то это... Блин, надо продать это.
Не понял. Че за херня? Он просто гонится за этим кратокрысом. Босс? Ладно. Блять. Много у него хп было. Начальник войны, да. Нормально. Одного дога не хватает, двух тоже не очень, так что догов у нас 3. Сука, это 3 догнает. Вы слушаете рассказы о приключениях смельчака Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. Сегодняшний рассказ о побеге из Парадис-Фоллс. Поверьте мне, шеф, да я одной левой этого рыботорговца уложу. Мигом. Опа! А теперь стой спокойно. Ай да, Аргайл, ай да сукин сын, у тебя получилось. Придержите благодарности, шеф. Сукин Нам сын. еще нужно выбраться отсюда. За мной, пока охрана не смотрит на главные ворота. Не так быстро, мой прогнивший товарищ. Та девушка, с которой мы сюда попали, мы ее последняя надежда. Вперед! Цитадель. Все бы ему дамы. Ну ладно, ее заперли вон там. Они называют это карцером. Сперва снимем того охранника. Предоставьте это мне. Эй, приятель, Так, братцы. найдется. О! Лотос! Я! Я паладин Белл. Что тебе нужно, гражданский? А что это за место? Ты стоишь перед цитаделью, штаб-квартирой Братства Стали. О. Ее подразделение на столичной пустоши. Могу идти? Ответ отрицательный. Супермутантам, гражданским и бродячим коммерсантам вход строго воспрещен. Ты кто из них? Брось оружие, поганый работорговец. Вы в порядке, ребята? Я выбралась. Есть что-то такое супермутант, что мне стоит знать? Блин, а почему нельзя ответить, что я вообще никто из этих, я выходец из убежища? Просто. Да, они просто кишат в руинах города. Почти весь старый Вашингтон теперь под ними. Окажи себе и нам услугу и держись от них как можно дальше. Это точно не место для гражданских. Я вижу, ты пытаешься взывать к светлой стороне моей натуры. Очень жаль, но ее у меня нет. Это я тебе скажу бесплатно. Мы убиваем больших супермутантов из наших больших пушек, чтобы люди вроде тебя могли спокойно спать по ночам. Ладно, ладно. Не забывайте настраивать приемники на нашу волну, чтобы услышать о новых увлекательных приключениях Здорово. смельчака Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. А теперь немного музыки. Не припятюйте, я избранный. Да-да-да. Был бы я как чувак из второй части. Ты не понимаешь, я избранный. Кто, блядь? А, понимаю, душевно больной. Ну ладно. Тогда нельзя заходить
гражданским, супермутантом и душевно больным. Такой обновить свой список на. Ебать, копать, пиздец, ебать. Я паладин. Я вижу. Ты. А ты. Бродячий мерзавец. Да прибудет с тобой сталь. Прибудет со мной сталь. Брось оружие, поганый Просто умру в этих пустошах, а он прибудет со Вы в мной порядке, сталь. ребята? Я выбралась из ящика и почти сбежала, но тут вы попали в передрягу. Постой-ка, сестренка, это мы тут спасатели. Да ладно тебе, Аргайл, не будь букой. Мы должны поблагодарить девушку. Мисс... Пенелопа Чейз, охотница за приданым. Можешь потом поставить мне пиво. А теперь давайте заканчивать эту вечеринку и убираться к чертовой матери отсюда. Вперед! Ебучий босс. Аргайл, мой старый друг. Кажется, я влюбился. Не забывайте настраивать приемники на нашу волну, чтобы услышать о новых увлекательных приключениях смельчака Герберта Дэшвуда и его верного слуги Гуля Аргайла. А теперь немного музыки. Трехлучевая лазерная винтовка. Трехлучевая. Вот это интересно. We tell the native population that civilization is fine. And three educated savages holler from a bamboo tree. That civilization Блин. Bingo, bango, bungle, I'm so happy in the jungle I refuse to go. Don't want no bright lights, false teeth, doorbells, landlords, I make it clear. Ну, я там целый проход. Нифига себе. Местные нравы. Ну, знаешь, что творится на лодочном причале? Ты едешь в Пойнт Лукаут. Мне нужна твоя помощь. Моя дочь пару недель тому назад уплыла на герцогине Гамбит, и я с тех пор места себе не найду. Я с тех пор о ней ничего не слышала, и если ты туда отправляешься, может, поищешь ее, а? Прошу тебя, я на все готова. Ну, ладно, да. Благослови тебя Бог. Ее зовут Надин. Но других Она ответов я сбежала не пару даю. недель назад, сказала, что хочет посмотреть мир. Вот же Да. дурочка. Этот Табар сказал, что высадил ее в Табар. Пойнт Лукауте. Но кто знает, куда она с тех пор делась. Не знаю, убедишь ли ты мою Надин вернуться домой. Но хотя бы просто передай ей письмо от меня, хорошо? Что за Point Lookout вообще? Только что Табар именно оттуда возит пангу на продажу. Еще, что он наверняка хороший навар с них имеет. По слухам, там сплошная трясина и растения-убийцы. Но точно я ничего не знаю. Растения-убийцы. Ладно. Добро пожаловать, друг! Я паромщик Тобар, а это чудное судно — герцогиня Гамбит. Мы только что вернулись из Пойнт Лукаута, но скоро снова туда отплывем. Тебя это интересует? А что такого особенного в Point Lookout? Похоже, ты пустоши вдоль и поперек исходил, так что перейду сразу к делу.
В Пойнт-Лукауте растет свежая еда. Стоят таинственные особняки, закопаны сокровища. Но держи ухо востро. Там немало экзотических тварей, а местные чужаков не любят. Так что если духу не хватает, лучше не суйся туда. Ты подозрел девушку по имени Надин? Надин. Бесшабашная девчонка, чье любопытство сильнее здравого смысла. От нее было столько проблем в пути, что я бы ее за борт вышвырнул. Не будь она так похожа на меня самого в юности. Не видел ее с тех пор, как мы пришвартовались в Пойнт-Лукауте, но, зная ее, не сомневаюсь, что она нашла себе проблем на голову. Вы на нем, наверное, во многих местах побывали? Тебе стоило увидеть его в былые дни. Эх, мы по всему побережью ходили от Содружества до разоренных берегов. Хорошие были времена, но сейчас моя посудинка уже не сможет выйти в море. Днище все в дырах и древоточцах. Но вот рейсы до Пойнт-Лукаута для нас самое то. Мы тут прекрасно возим грузы, а иногда и пассажиров. О, да? Я обычно не отговариваю юных авантюристов, но последние события убедили меня в том, что заблаговременное предупреждение многого стоит. Знаю, ты думаешь, что ничего на свете тебя не испугает, но остерегайся торфяных болот. По сравнению с их обитателями местные супермутанты просто щенки. Так что просто отдавай себе отчет, во что ты ввязываешься. Хорошо? Все еще хочешь отправиться в Пойнт-Лукаут? Это что, прям вообще отдельная локация? Куда я собираюсь идти? Что это вообще такое? Это же... Погодите. Блин, было же 3 DLC, да. Это DLC, походу. Что-то про инопланетян, по-моему, про Анкоридж и... Вот, Пойнт-Лукаут, насколько я понимаю. Да, го. Только не прибегай ко мне жаловаться, когда болотники нос тебе отгрызут. Билет на паром. Это DLC. Здорово, Чезырич, здорово. А стоит сейчас идти в DLC или нет? Что думаете? Толстяка я где-то проебал вместе с моим челиком. Где он пропал, вообще не знаю. Не играл в него даже. Ну слушайте, только Анкоридж играл, понял. Ну, давайте погнали. Чё тогда? Да? Потом все равно же можно будет вернуться. Как я попаду обратно? Просто придешь ко мне и купишь еще один билет. Главное, сразу оставь на него заначку. Как получишь билет,
Просто проходи в каюту и ложись на койку. Мы туда мигом доберемся. Прикол. Ну, погнали. Когда решишь отправиться, занимай койку. Мы мигом до Пойнт Лукаута доберемся. Вау. Прям с катсценой даже. Ядрить. Интересно. Тут есть даже какой-то парк развлечений. Маяк, особняк. Добро пожаловать в Пойнт Лукаут. Путешествие прошло отлично. Погода превосходно сырая, а вокруг все та же тишь да благодать. Кажется, ничего не изменилось с тех пор, как я тут был в последний раз. Разве что по пути я видел какой-то дым. И дым как дым, в мире вообще очень часто что-нибудь горит, особенно там, где я живу. Ну да, это дым. Нет дыма без огня, а где огонь, там возможность впарить кому-нибудь огнетушитель. Это старый особняк Келверта горит. Тут все говорят, что в нем живут призраки, но еще я слышал, что там полно довоенных сокровищ. Помню, я говорил, что Пойнт Лукаут отличное место для охотников за сокровищами, но такая возможность даже здесь выпадает редко. Окей. Я пошел. Приятной дороги. Особняк так особняк. Это прям отдельно, ну типа да, прям нормально так. А вот тут не переведено. Я попал в Англию. А довольно красиво на самом деле. Прикольно. Что за палатки? Дрожжи. Блять. Заколки-то кончаются нахуй. Ебаный рот. Задача миссии. Миссия милосердия. Отряд волонтеров МД-1802. Некоммерческая организация. Округ Сент-Мэрис, Пойнт Лукаут. Оцените нужное место населения в медицинской и социальной помощи. Информируйте об имеющемся риске для здоровья. Оказывайте помощь. Сотрудничайте с представителями федеральной программы регистрации. Добровольцы обязаны соответствовать стандартам миссии милосердия на публике и в личной жизни. Новая чума. Симптомы. Берегите себя и окружающих, узнав, как определить, что человек болен новой чумой. Наиболее часто встречающиеся симптомы: обильное потоотделение, не вызванное естественным по причинам ушиба, припухлость, множественное кровоизлияние, новое дело, например, социализм. Если вы заметили у человека один или несколько признаков новой чумы, помните, что необходимо убедиться в наличии симптомов.
Если поблизости нет уполномоченных государственных служащих или медиков, сами вступите в контакт с этим человеком, проверьте, что наличествуют симптомы новой чумы. Изолировать. Если вы подозреваете, что имеются признаки новой чумы, необходимо изолировать себя и больного от окружающих. Новая чума крайне заразна. Сообщить. Окей. Новая чума принадлежит к числу социальных болезней. Ее можно подхватить при социальном взаимодействии, такие домашние вечеринки, прогулки. Так, какие-то непонятные люди в этих палатках были. О. Приветствую, дитя мое. Я Марселла, миссионер и скромный служитель веры. Как дела? Че, очередная секта судного дня? Нет, не совсем. Если тебе интересно, я с удовольствием расскажу тебе о своей вере. Давай. Тебе почитать Писание или просто рассказать о вере? Давай. Новая чума — это старый канон, кстати, она, по-моему, упоминалась еще в старых частях. Да, пухлые такие. У моей матери было любимое место Библии, Откровение 21:6. Знаешь такое? Конечно. Я есть Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Это чудесно. В наши дни редко встретишь такую самоотверженность. Я понимаю, почему ее вдохновляли именно эти строки. В чем заключается ваше предназначение? Мы пытаемся помочь пустошам, совершая добрые дела и распространяя Слово Божье. Кроме того, мы находим и восстанавливаем религиозные реликвии, но это не главное. Писание — это Слово Божье, записанное в Библии. Хочешь послушать стих? Давай. Боюсь, при себе у меня Писания нет. Но несколько отрывков я помню наизусть. Вот мой любимый. «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий в пославшего Меня имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, Но это проблема, но перешел от смерти в жизнь». Видимо, этих лиц новых. Короче, штука в том, что... Она говорит... Штука в том, что она говорит, скорее всего, слова на английском, а тут у нас же вот как бы все по-русски. Короче, липсинка нет. Анимация под английские реплики. Озвучка у нас русская. Делали. Опа, это что за чудо? Вот и все. Охотник какой-то. Болотный гуль, нихера. Что там прыгает? Ага, есть. Водка. Лол.
Фига тебе прицел. Ну да. О, лопата. Так, что-то у нас плюшевишка с хавчиком. Прилег отдохнуть. Ладно, пойдем смотрим, что там за пожар. Что-то я слишком люблю заниматься типа такой хуйней из разряда пойду-ка я не туда, куда надо. Почаще надо ходить туда, куда надо, на самом деле, мне вот в подобных играх. Блин, собака дерьма. Потому что такое прохождение мне может сильно затянуться. Ну, в этом моя проблема вот в подобных играх Fallout, типа Elder Scrolls там. Я вечно иду туда, куда не надо. В играх, вот где есть вот открытый мир. Будьте уверены, к примеру, в том же в Ghost of Tsushima или в Days Gone я бы пошел, ну, вообще не туда, куда надо. Занимался бы какой-нибудь хуйней, каким-нибудь исследованием. Какие агрессивные. Двуствольное ружье. О, ядерный. Самокопание. Зачем тебе лопата? Ну, типа. Где-то нужна была она мне. Я помню, в основной локации где-то была... могила, которую я не мог залутать из-за того, что у меня не было лопаты как раз таки. Захват и пересылка Ян. Информаторы из числа местных жителей представили сведения, позволяющие арестовать усиленно разыскиваемого Вэн Ян, или дракона с 5 когтями. По данным Рума, Ян – полевой агент китайской разведки, более 10 лет орудовавший на территории США и Канады. Ян был этапирован это девушка, в карантинный лагерь Тертлдав для допроса. Мы пока уклонялись от общения с прессой и дипломатами. По этому поводу, пожалуйста, обратитесь к Минобороны за рекомендациями. Так, внимание жителей Point Lookout, в окрестностях замеченном Вэн Ян, вероятно, коммунистка, китайская шпионка. Известный псевдонимы Джейми, Патрик, Мария Лопес, Стэнли, Дерек, дракон с 5 когтями. Ну, если она гуля, разве что. Ага, окей. О. Бандит. Бандитка. Блин. Все, у меня, по-моему, сейчас проблемы начнутся. Полный голяк. Так у меня вообще... В духе на Азосе замороженная коммунистка. Ага, серьезно? Не встречал. Как-то быстро пробегал. Нихера, тут реальный магазин. Стоит какая-то.
какая. Ну, здравствуй, здравствуй. Да. Судьба открыла мне, что сегодня у меня будут гости. Мгм. Но как же я невежлива. Меня зовут мадам Панада, а это лавка товары мадам Панады. Все, в чем нуждается путешественник, он может отыскать здесь. Пули, стимуляторы, броня, оружие, мусор. Мадам Панада предусмотрела все, что вам нужно, и давно держит это у себя на полке. Давай. У мадам Панады все товары первый сорт. Первый сорт. Ну, давай, показывай свой продукт. Головной убор конфедерата. Но если это... Ну, пока, видимо... О. Нет какой-либо... контента. Я контента не вижу. По крайней мере, нового оружия нет. У нее винтовки всякие. Винчестеры. Бейсболка с очками. Так. Чё бы... А, погоди. Заколка, заколка. О, заколка. Так. Медикс. Давай все продам. Шутка про южан и инцест. Дуплет вроде так из... А, да? Нихера. Так получается, Винчестер тоже оттуда, да? А китайский автомат? Только не говорите, что из Анкоридж. Чё ванильное в Fallout вообще было тогда? А? Что там было вообще тогда? Типа нихуя не было. Юным путем. Ничего не знаю, китайские автоматы были ванили. Окей, хорошо. Ну хотя бы. А то я уж подумал, что вообще полный голяк. Активируется не здесь. Музон с это странно звучит. Кстати, что тут с радио? Нет его. Вот тут прям музыка-то всюду звучит, как будто бы. То есть это музыка и на том материке изучала? Ну, на материке. А Point Lookout это, насколько я понимаю... Ну, вроде не остров, но... Да, что-то такое. Кусок острова или материка. Так, что там? В особняке какая-то дичь творится. Ты чё, сукин сын говнистый? Нет, блядь, нихуя! Буян. Буян, ёпт. Костолом.
Ну-ка гляну на тебя, красавчик такого. Не? Блин, вы что, типа братья, что ли? Ваши родители, наверное, тоже такие родственники близкие. Вместе Calvert. Ну давай. Посмотрим на этих ваших призраков. А ну иди сюда и помоги мне прогнать этих уродов. Да, ты, я тебя вижу. Хорош пангу околачивать. Марш сюда и помогай. Или эти козлы потом тебя хлопнут. Ладно, иду. Какая собака плохая, какая хорошая? Вопрос. Что происходит? Не знаю, кто ты, но если хочешь жить, помоги мне. Они всю ночь сюда лезут. Думаю, вот-вот проломят внутренние стены. За мной. Я посмотрю, что происходит. Ну, прикольно, ладно. Фреки. Эй, сюда! Черт. Она меня чуть не убила. Кажется, они лезут откуда-то сверху. Быстрее за мной. Хе. Прикольно. Выходи через двери и вверх по ступенькам. Выясни, откуда они лезут, и останови их. Я останусь внизу, буду следить за камерами. Быстрее! Ну ладно. Люблю выполнять приказы. Бля, мне пизда, мне пизда! Герри. Че, просто раз Герри умер, что ли? Герри, знаю, Фреки. но если хочешь жить, помоги мне. Так, давайте-ка... У меня есть мины? Блин, как назло нету ничего. Они всю ночь сюда лезут. Думаю, вот-вот проломят внутренние стены. За мной. Я посмотрю, что происходит. Не, ну у него прям, да. Эй, сюда! Кажется, они лезут откуда-то сверху. Быстрее за мной. Выходи через двери и вверх по ступенькам. Выясни, откуда они лезут, и останови их. Я останусь внизу, буду следить за камерой. Кто у нас? Да, блять. Пиздец. Так. А чё делать? Ситуация полный кал. Я понял, я возьму снайперку. А, прям дикарь.
Блин, а ну нахуй. Ванга тебя съест. Ванга? Блять. Это что такое было? Попался. Спи вечным. Это первые дикари, которых я встречаю. Надеюсь, они не из Кламата. Ебать. Вот ты где. Ты вечно... Блять. Сестру Сулика. Да. Радостная такая. Только посмотрите, кто у нас. Нечестивцы. Смерть непросвещенным. А, ну кстати, да, поэтому меня часто убивают. А другого нету. Да я совсем забыл. Блин, по идее со мной должен был ходить Харон, но я хз, он умер, то ли что. Вот ты где. Блять. Блин, этот чел просто смотрит за нами. Кайфует, небось. Бой. Легкое оружие прокачаем. Манхан, да. Ну уже, парень, я знаю, ты можешь лучше. А теперь живо заткни дуру. Думаю, тут нужен хороший взрыв. Может, рядом с дырой есть взрывчатка. Просто расстреляю ее.
Вон. Молодец, дыра завалена. Теперь бегом сюда, сейчас они зайдут с восточного крыла. Это что, типа как один дома? Я тебя прикрою. Все в порядке. Быстрее, беги туда, пока не подошли новые дикари. Выясни, откуда они лезут, и останови их. А я, как всегда, буду у камер. Как всегда. Он уже говорит, что он будет как всегда у камер. Блин. Вау, вот это окей. Слушай, прикольно. Неплохие скрипты, катсцены. Я не знал, что такое возможно. На этом движке. Давай, сука, заходи. Ну. Серьезно? Какого черта ты здесь шумишь? Блядь! Блядь, пиздец. Так, чистая вода, грязная вода. Я вот одного не понимаю, какого хера я, будучи челиком с автоматом, блин, с калашом, должен всадить в них так до хера пуль вообще. Ну, типа, они ж тупо дикари без брони там. А, вот, нормально я пролетел. Мне приходится прям конкретно ну, постараться выложиться, чтобы убить их. Была бы у меня боевая броня. Хотя, скорее всего, была бы у меня боевая броня, мне было бы неинтересно их убивать. Ну, в том плане, что они мне бы ничего не смогли сделать, скорее всего. Ну, наверное. Так что, думаю, мы вполне себе вовремя сюда пришли. Тебе никто не поможет. Ёб твою мать. Одной лазейкой меньше, за мной. Сейчас они ударят со всей дури. О да, лезут. Собирай все боеприпасы и стимуляторы, которые найдешь. Сейчас придется туго. Если есть мины,
Самое время их закладывать. Они могут вломиться в любую заколоченную дверь. Да ёб твою мать. Любую заколоченную дверь, говоришь? Вот и они. Второй этаж справа. Бля. О да, лезут. Собирай все боеприпасы и стимуляторы, которые найдешь. Сейчас придется туго. Если есть мины, самое время их закладывать. Ща, погоди. Они могут вломиться в любую заколоченную дверь. Вот и они. Второй этаж справа. Ебать! Продолжайте вести огонь. Еще лезут. Справа, первый этаж. Ну пора стрелять, Дезмонд, ебать. Вон там. Сзади. Левая дверь, первый этаж. На нахуй, блядь. Они у парадного входа приготовились. Слава богу, все позади. Похоже, это последний. Неплохо Окей. стреляешь. Ну да, спасибо. Мой герой. Ха. Думаешь, я без тебя не справился бы? Отнюдь. Я все держал под контролем. Даже красную кнопку не пришлось нажимать. Но картины этого не пережили бы. Так что ты вовремя. Ладно, я Десмонд. Что за красная кнопка? А такая, которая из всего, что вне моего убежища, делает кашу из мозгов по стенам. Обычного типа. На такую шваль ее даже тратить не хочется, если честно. Так что ты очень вовремя. Вот что я сделаю. Дам тебе пару советов на следующий раз, когда придется кого-то торжественно спасать. Превосходный защитник. Способность. А ты знаешь, почему дикари не напали? А поучиться еще получится? О, возможно, всегда есть. Но твой барыш прямо зависит от того, как ты умеешь выполнять приказы. Похоже, есть еще возможность сделать из тебя человека. Дам-ка я тебе работу и посмотрим, как ты с ней справишься. Получишь Окей. хорошую награду. А это вы на пустошах больше всего цените. Тебе решать. Ну, погнали. А что мне делать с дикарями? Слушай внимательно, что тебе говорят. Эти грязные собаки хотят меня убить. Но не отелились сказать почему. Так что ты отправишься в их вонючую коммуну и разнюхаешь, что творится в их двинутых головках. Будь хорошим песиком, и папаша Десмонд даст тебе косточку. Да, и кто знает, какими сокровищами у них там можно разжиться. Самое забавное, что, блядь, только беседка такой хуйней занимается. Они вот буквально не то, прям, ну не то чтобы не любят, а просто не уважают своих, блядь, этих нахуй своих игроков, нахуй, которые играют в их игры. То деткой назовут, то малышом, нахуй, то вообще собакой, блин. Ёбаный в рот. Кем я только не был в этих, нахуй, беседковских играх. Ебать копать, нахуй.
Как мне уделиться к ним доверием? Проще простого. Сейчас они должны ломать себе голову. Что же случилось с их передовым отрядом? Стать дикарем. Ты серьезно думаешь, что они просто меня так примут? Эти типчики считают, что дырка в голове расширяет их сознание. Они там университетов не кончали. Давай, марш в собор и веди себя хорошо. Когда попадешь к ним, найди придурка, который ими управляет. И узнай, чего им надо. Я просто хочу получить информацию. Не нужно насилия. Пока что. Ты не встречала женщину по имени Надин? Я хожу по свету, уже сам забыл сколько. Последний раз, когда я встречался с девчонкой по имени Надин, у меня еще кожа была. Пару недель назад тут шаталась какая-то девица, но она сбежала до того, как у меня появилась возможность представиться. Что ты знаешь о местном племени? Безмозглые придурки поклоняются какому-то дурацкому духу. Что тут знать-то? А ты сам кто? О себе? Вот что я тебе скажу, малыш. Моя история как коготь смерти. Она длинная, неровная, и с ней совсем не хочется знакомиться ближе. Тебе ясно? Скажем так, у меня в Пойнт-Лукауте есть дело. Если поможешь, получишь награду за труды. А остальное не твое собачье дело. Пора за работу. Мне кажется, ну, разрабы такие, типа, специально хотят натравить меня на него, типа, настроить негативно. Но не всегда так делают. Довольно-таки часто я такое, типа, замечаю. У беседки такой час. Зачастую, конечно, бывает, ведусь на это говно. Ну, точнее, подыгрываю этому говну. Но... Ну чё. Порой это бывает весело. Блин, вот прям... Давайте одежду дикаря оденем. В Нью-Вегасе Дин Домина, типа нарцисс. Там если пройти один скилл-чек в диалоге с ним и раскрыть, то он блефует, то он фатально обидится на тебя и придется его потом убивать. И чтобы хорошая концовка была, скилл-чек не нужно проходить. Ну и байт. Да, что за пиздец. Что ж, снова здравствуй, проект «Чистота». С момента моей последней записи прошло почти 20 лет. С тех пор, как я оставил все позади, чтобы дать моему сыну будущее. Мы провели это время в убежище 101, надежно укрытые от остального мира. Не все было идеально, но нам ничто не угрожало. А чего еще желать? Теперь мой сын уже взрослый, красивый, умный, уверенный мужчина. Прямо как его отец. Что-то нахуй это как-то... И как бы трудно ни было это признать, он вполне может обойтись без папочки. Вот, красивый мужчина. Да.
Нихуя ты плюнул! Ты за Роя Филлипса прошел Тенпейн Тауэр? Да? Да. Да. Потушил харчком, да, еще. Ну, как бы то ни было, не знаю даже, типа, стыдно мне должно быть или нет, но помог гулям. Ну как помог? Да эти мрази, шо эти мрази? Оба, блин, конченые вообще. Поэтому я хз, я просто подумал, блядь, ебись на коне. Ты же в курсе, что там потом будет? Нет, я вообще ни хера не помню. Ну, там полным-полно гули заселилось. Я подождал там на балконе 3 дня. Они там теперь гули в модных шмотках ходят. Как бы. Но не сами бандиты, те еще ребята Роя Филлипса. Поэтому я даже подумал, блин, может тех и тех ёбнуть, блин. Вообще, чтобы вообще все было плохо. Зайди к ним в гости потом. Окей. Интригует. Интриган, интриган. Любопытно. Это что за жескач? Повесили кучу кукол. Скобяные товары Хейли. Эй, привет! Добро Здорово. пожаловать в добро пожаловать в скобяные товары Хейли, где у нас лежат скобяные товары. Что-то не так? Нет, нет, все в порядке. Я просто совсем тут от людей отвык. Мои постоянные клиенты. Обычно их запах приходит гораздо раньше их самих. Да. Похоже на настоящий детектив. Первый сезон. Что-то я нашел. Что-то уже было здесь, когда я пришел. Что-то от других торговцев достается. А временами заезжает чудак на лодке и привозит неплохие вещицы. Ой, ты же не думаешь? Нет, нет. Это не семейный бизнес. Я просто сохранил имя лавки, когда пару лет назад нашел это место. Если честно, до этого я вообще мало что помню. Пару лет назад очнулся с головной болью, а лавка уже стоит. Странно. Пошли люди, пошла торговля. Я не жаловался. Это просто стало работой. Чё, блядь, ты просто вдруг, так сказать, родился, и ты вдруг торговец? В натуре? Да, в основном ребята с болот. Думаю, они не трогают меня, потому что и я тут родился. Торгуют в основном мясом и фруктами. Никаких денег или вещей. Но с наемниками идет хорошая торговля оружием. Так что если тебе надо пополнить боеприпасы или еще чего, я тебя выручу. Блин, ну давай товары показывай, блин, капец. У меня тут всякая всячина, взгляни.
Граната. Миниган. Так. Патрон калибра такой-то. Так, заколка есть? У тебя, сука, должна быть заколка. О, кайф. Так, а что еще ты можешь мне предложить вообще в принципе? У него, кстати, товаров вообще полно. Всякого реально много. Ну, ничего особенного. Все по старинке. Блин, стимулятор, конечно, мне пришлось вмазать в себя достаточно дохера на этом празднике веселья. Окей. Пистолет-пулемет. Да, пистолет-пулемет мне на самом деле не нужен, наверное. Так, да, еще вот эти патроны куплю. Пистолет-пулемет продам. Хер с ним. Есть еще найду. Еще. Костыли. Зачем-то мне лежат. Так, импульсные гранаты. Лопат. Так, подожди, кстати, тебе боевая броня есть. Давай сюда понадобится. Так, медикс, металлолом, микроядерная батарея, осколочные гранаты. Так, очищенная вода. Пальцев овер до хера. Кстати, их надо кому-то продать, но я не знаю кому. Картечь, мины, нужная тема. Ардексы, может понадобиться. Окей. Так, давай еще. Так. Все. Я перегруженный? А как-то? Хочешь купить что-нибудь? Главе регуляторов за карму. Глава регуляторов. У меня тут всякая всячина, взгляни. Кто такой? Интересно. Регулятор, ёпта. А, у меня костюмов всяких много, поэтому. Как нечего делать. Починить. Китайский автомат. Угу. Деньги надо тратить. А только опять случится такая тема, что я не буду тратить деньги. Они накопятся. И на лейтгейме буду просто иметь 10 тысяч крышек. А куда их потратить, я вообще типа, ну, без понятия. По-любому так будет.
Поэтому тратим. Тратим. Так, о чем мне по радиации? Так, способность превосходной защиты. Игрок получает плюс 5 к урону и плюс 10 к защите, если стоит неподвижно. Да ладно. Нихера себе. Так, радиация довольно-таки мощная. Угу. Сопротивление радиации 2%. Вау. Дикая панда. Блин, просто ходи и собирай в натуре. Ничего себе. Нормально тут прям продуктов. Когда был маленький, тоже в играх все копил и откладывал, но потом деньги, аптечки, ракеты всякие. Сейчас делаю наоборот. Контент нужен, чтобы в него играть. Да, вот именно. Ну просто потом еще не то, чтобы вот именно так, типа, нужно, чтобы в него играть, а... Почему-то думаешь и думаешь, что это весьма логично, что ты все это откладываешь на какой-то особо сложный сегмент, который ты повстречаешь в будущем, но по факту этот сегмент никогда не наступает. И да, такое. Контрабандист. А он злодей, да? Не брить, колотить. Ну ни хрена себе. Так, окей, я вас понял. И чё? И все? Палец. Stick my finger in your ass. Угу. Прям злодеи, да? У них есть логотип череп с пулями. Злодейские злодеи. Беседки всегда так. У них всегда злодейские злодеи. Как будто ничего среднего нет там. Это да. Ну, просто, к примеру, если брать во внимание первый, второй Fallout, по фракциям, таким всяким разным вещам, там интересные были же вещи. Например, последователь Апокалипсиса, мне казалось, типа, это ебанутые, ну, по имени просто их, да? И ты такой думаешь, блин, ну эти конченые люди явно хотят, типа, ну... добиться конца света окончательно. А потом ты с ними знакомишься, узнаешь, типа, их вообще, типа, уклад, и оказывается, они вообще не любят насилие. И они выбрали такое название из-за, ну, по тупости или что-то типа того, короче. И они на самом деле, типа, последователи Апокалипсиса в том смысле, что
копят знания и косяки людей прошлого, чтобы в будущем эти, ну, совершенно, ну, эти ошибки не повторились, и чтобы войны не было повторной, типа. Да. Кто задерживается на пределе тленного мира? Я ищу мудрости вашего народа. Могу ли я вступить в племя? Это что такое? Смиренное чадо, что обратилось за помощью наших просветленных умов? Да. Воистину, какой Да. прекрасный день. Да. Издалека. И чтобы дойти сюда, тебе потребовалась недюжинная сила. Аминь, брат, да. Но что такое сила, неуправляемая просветленным разумом? Если ты хочешь войти, готовься расширить свое сознание. Сейчас жестко Тебе ширнемся. придется доказать, что ты можешь выйти за пределы тленного мира. Все, забивай бонг, чувак. Сейчас зайду. Посмотрим, что ты скажешь, когда начнется обряд матери семян. Матери Более семян. сильные духом пытались через него пройти, однако потеряли рассудок. Отправляйся на запад к Большой Трясине, и там ты найдешь мать всех фруктов Панги. Она возвышается над людьми, и лозы ее направляют нас. Собери ее семена и преклони колени пред ее великой мудростью. Только тогда ты сможешь войти в эти священные залы. Понял. А я не могу просто отойти за угол, так сказать, покурить и потом прийти сюда и сказать: ебать, это было круто. Мать Панк, она такая, типа, вау. Я видел такие вещи. Блять, охуеть, это просто здоровенный блядский робот, нахуй. А во что он стрелял? Есть. Вангую, что в двушке через красноречие мог бы. На самом деле, да. Ну-ка. Ну, скажем... Возвращайся с мудростью мать. Ясно, блядь. Да, матерь Панга. Панга, панга. И он такой: вау, отличная рифма, брат. Ни разу такого не слышал. У тебя действительно был крутой приход. Как ты там сказал? Пам-па-пам-па-пам-па-пам? Я такой: да, брат, да. Я такой: ебать, проходи. Я такой: да, брат, да, пройду. Блин. Почему я не работаю в этой блядской беседке? Я бы им так все заебись сделал бы. Опасно. Что-то военная какая-то база. Ну, стоит заценим. Ну, или хотя бы чисто... О, у них есть гробы. Постараюсь, я буду 6-й Elder Scrolls делать. Забей, 6-й Elder Scrolls будет фул говно. И я уверен в том моменте, что там такая типа штука, что
там какая-то странная хуйня происходит, честно сказать. Прикинь, приходишь на болото, а тут знак на украинском. Да. Вау, это жестко. Блядское дерьмище. Так, ладно, постреляем. Ща я вам, блядь, постреляю, нахуй. Бля, во что я попадаю? Мистер Дудец. Я еще не понимаю. Чего, блин? Ага. Окей. Alright, alright. Окей, alright. Меня не видят. Вот молоко. А вас молоко убежало. Да. Синдром утенка. И я такой: say hello, my little friend. Точнее, to my little friend. Блин, вот это жахнуло, так жахнуло. Чё, больше никакой суеты? Все в порядке? Как будто бы да. Кабинет дознавателя Б. Мощно они тут людей пытали. Самогон даже есть. Медикс. Пустой шприц. Так, ну что ж. Как будто бы даже действительно сру.
Какой у меня интеллектуальный вид, просто жесть. Главное не использовать унитаз, да. Тут Говард, конечно, такой, блядь. Шутник нахуй. Я-то помню, блядь, я-то знаю. А давайте они такие захотят немного интерактивности с унитазом, мы такие типа ха-ха, дадим им зашквариться инстантно на первой секунде, они типа выпьют воду из унитаза. И все такие, ебать, тот, и вот это ты разумеешь. Как всегда, гениально. Тот! Что-то... А с кем мы тут имеем дело вообще? Какая-то жесткая хуйня. Тут случайно я Менгеля не встречу, который типа сжигает, ну вы поняли. Тут не будет списка Шиндлера, там еще что-нибудь. Все как будто бы к этому идет немного. Кто это придумал, всех затронул, да. Ну, возможно, у этого парня самого макали в унитаз, поэтому он такой, типа, теперь я буду вас макать в унитаз. Нет, хуже того, вы у меня будете пить из унитаза. Я ходил в шахматный клуб. Кто теперь смеется? Да. Тот. Такой он тот. Кто смеется теперь? Всех переиграл, уничтожил. Ну, на самом деле, да. Все мы просто на самом деле завидуем Тодду Говарду и его вот этой вот непоколебимой, блять, любви к своему говнодвижку. Он такой типа, не, мы никогда не поменяем наш движок. И это, блять, просто ужасно, нахуй. Он, ну, просто это ужасно. Вот, типа, знаешь, вот что грустно знать? Что вот при моей жизни, возможно... Отлично! Андрей Иванов, спасибо за подписку на ютубе. Что, возможно, при моей жизни я не увижу нормального Fallout, вот именно в плане, ну, прям на дружгом движке, с человеческими нормальными дверями, без этих загрузок между локациями и так далее. Вот типа не увижу, потому что тот Говард, ну, гандон. Он не поменяет движка никогда. Ну и, скорее всего, возможно, даже типа тот Говард тут особо-то и не виноват, но тем не менее, ну, он лицо беседки, и больше некого, как бы, ну, хуесосить, поэтому уж чё, ну, терпи тот, хули, терпи. Меняй беседку. Он же, он там вроде все-таки как ЦЕО находится. Fallout с человеческим лицом.
Ну, было бы прекрасно, на самом деле, было бы прекрасно. Ну, сейчас вот в Point Lookout по болотам брожу и... Ну, и вроде нормально. Всем ведь известно, что игрокам нравится, блядь, бродить по болотам. Это просто кайф чисто. Тупо, бля, просыпаюсь и вижу, нахуй. Мечтаю просто. Блин, болото. Жалко, сейчас вот у меня зима на улице. А так хочется лето, как хочется болото. Блин. Фанаты беседки напали. Лекса, здорово. Он что-то заявлял. Блять, погоди. Ах ты мразь. Он что-то заявлял, что Elder Scrolls 6 может стать его последней игрой, мол, стареть до 30 пора. Да пиздит он. Это же тот, блядь. Куда он денется? Он будет и дальше игры делать. Не, серьезно, он не... Он будет, ну, не знаю. Мне кажется, пиздит. И на самом деле было бы охуенно, если бы он ушел. Бля, пускай отдохнет старый, ну в натуре. Заебал. Он реально заебал. Болото. Плохо, что ли? Не, Шрек, не. Болота твои всегда были хороши. Ты не подумай, это я просто не умею выражать свои эмоции. Возможно, прозвучало как сарказм и все такое, но... Вот это да. Посмотри-ка на себя. А что со мной? Эй, не проходи мимо, солнышко. Ну, я, да, красивый. Сынок, ты вроде как не из местных. Да. Поможешь больной женщине встать на ноги? Ну, началось. Ты больна? А чем? Боюсь, это беличья лихорадка. Я вся горю. Беличья лихорадка. Вся горишь. Да, а у меня зайчья чума. Постараемся не кашлять друг на друга. Ох, солнышко, даже если в твоем сердце нет ни капли сострадания, тебе не меньше меня нужна лечебная брашка, даже если ты об этом и не знаешь. Что за брашка? Это тайный семейный рецепт. Передается из поколения в поколение. Помоги мне сварить еще немного, принеси сырья. Я поделюсь с тобой зельем и прибавлю 300 на закуску. Значит, такое вообще. Знаешь что? На, попробуй. Осталось с прошлой партии. На пару глотков хватит. Сразу подобреешь. Попомни мои слова. Самогон. То да сё, приходи, когда дойдут руки. Что тебе надо? Нужно всего несколько продуктов, но я варю сразу много, так что нужно хорошенько затовариться. Нужны панго, дрожжи и еще ядерные батареи, чтобы получше вставляло. 3 мешка дрожжей, 6 ядерных батарей. Вау. Батареи, чтоб лучше вставляла? Про это ты лучше не болтай, солнышко. Лучше всего в нашей семейной брашке вставляет наш тайный ингредиент. На самом деле просто электролит от батарей. Да не смотри на меня так. Я же сама наше средство пью. Если бы это было опасно, я бы давно уже приставилась. Принеси мне 6 ядерных батарей. Этого на партию хватит. Вот так вот и... Да.
Сейчас выпью этого самогона, и я тут просто, ну, лягу в этом притоне, нахуй. Поговаривая, типа, ладно, сейчас, подожди, утром схожу, дай отдохнуть. Вот они, клиенты, на самогон, вон, видите? О. Жест. О, вот эти ребята. Глаза у них такие. Да. Да, ебать, вот так вот. Кто бы мог подумать. А сколько пангей нужно вообще? Добыть 7... Так, принеси 3 мешка, 10 плодов культивированной. Или 20 плодов дикой. Черт. Охереть, там бутылок. Блин, мне так лень этим заниматься, я практически готов зайти к ней и просто выстрелить ей в рожу. Хотя, с другой стороны, вроде награда нормальная. Прикольно. Так, ну-ка давай пойдем к гигантской панге. Панга. Блин, вспоминаю рекламу. Одну. Что-то как она называлась. Продуктовый магазин Панда или что-то такое. Я не помню. Ну, там точно звучало Панда. Типа с эхом каким сраным. Там какой-то гений маркетинга сидел просто. 300. Ну да. О, стоят мужики. О май гад! Попадать было бы славно. Окей. Труп просто вышел. Я подумал, что-то особенное у него может быть. Типа заскриптованный труп вышел, стакан. Вот бы им как-то, ну, почаще, побольше всяких разных интересных скриптов добавлять. Всякие там, типа, ну, разные квесты. Бля. Ау! Жмыхнуло так жмыхнуло. А на местных гуле маска не работает? Кстати, я об этом не думал. Вроде работала, кстати. Вроде работал. Не, ну у меня реально складывалось такое ощущение, что они на меня как-то не особо нападают. С задержкой, я бы даже сказал, с какой-то. Стоит, ебать. Погоди.
Они разговаривать умеют. Вот и что, но я вот этого не подозревал. Так, лачуга траппер, ну-ка. Ебать. Вот они весело живут, а. Так, смотрим. О, дрожжи, кстати. Нужно 3 мешка. На мне начинается проблемка с весом. Хотя у меня проблема с весом давненько. Но в игре начались только-только. Так, кто тут у нас? На нахуй. Пиздец. У парня не было шансов. Моментальная дезинтеграция. Да. О. Блин, вообще китайский пистолет прикольная тема, не? Вот ставился бы на него глушитель, типа того, он, наверное, уроном даже больше, чем обычный 10-миллиметровый. Я почему-то в этом даже уверен. О! Блин, вот это прикольно. Коврик из кротокрыса. Не, ну творческие люди живут, творческие люди. Творчество я уважаю. Ебать, тут радиация фонит. Какого-то здоровяка положил. Ёб твою мать, эта миссия собирательная, блин, ненавижу. Так. Так, пока вроде нормально. Камыши. О, опять панга. Панга, панга. Вот бы узнать немного о местной фауне, как она так получилась. Вот. Гляньте на этого красавца. Не, ну умер счастливым. И похож на Гладова Лакоса. Харизма 2 становится? Ё-моё, ничего себе. Блин. Много весит. От гранатомета отказаться нельзя. Так, что еще я могу выкинуть? Дрожит.
Очищенная вода просто это, ну, очень действенный лечебный экстракт практически. Да, я думаю, даже в нынешнее время так-то обычная вода, лечебный экстракт, особенно в Америке, где все довольно-таки... Я думаю, они там редко воду пьют вообще, в принципе. Ну, тут прям по-любому. Так, ладно, этот самогон говна выкинем. 7 бед, 1 ответ. Вре. Да, еще в эфире. А, ебать, уже 3 ночи. Пизда вонючая. Время. Мой главный враг. Чинил и нет, так и не починил. Мастера вызвал. Ко мне тоже сегодня приходил мастер, кстати. Ну, в общем, типа, вывод такой, что... Не поможет он мне. Инженеров нужно вызвать, сказал. В коммутатор должен сходить, проверить. Ну, типа, он сам мало что может в этом плане. А так, глянул настройки, там, типа, этого роутера, все такое. Ну, вроде как, типа, норм, но в то же время должно, как бы, все работать, типа. Непонятно. Как же ломает без нормального интернета. Да, чё как пустошь. Да, заебись, заебись. Пустошь неизменна. Ну вот в DLC какой-то залетел. Point Lookout. Сейчас тут хожу, брожу. Тебе спать не гонит домашние, когда стримная ночью Тян ругается, что громко говорю? Не нормально. Моя уже давно типа привыкла. И дети тоже. Сижу с теле 2. Моровин пришел. Святое болото. Вот зло. Пещера 6-го дома. Серьезно? Такое уже типа было? Блин. Лежать, суки. Болотник королева. Бандитка. Блин, у меня слишком много стимуляторов, прикиньте. И такое бывает. Отдыхаю.
Ебать, нифига харчок летит. Вот это харчок мощный, вообще мощный харчок. Вот в чем прикол вот так вот типа раскидывать бухло, еду, вообще не понимаю. На случай того, что типа игрок отчается от того, что у него типа нету стимуляторов вообще, и он начнет бухать и пить, точнее есть всякое говно. Типа на то расчет, видимо, если там вообще чего-то нету. Нормально так бахнул. Казикрат нападает. О, нихера. Вау, вот это я бахнул. Ну давай, рано сдаваться. Мы нашли коллекционный пупса Шмолтек. Надпись на постаменте тю-тю-тю, ну вот опять сели в лужу. Говорят, глупее уже никуда. Окей, наконец-то что-то началось. Возможно, ты ощущаешь легкую тревогу, но куда бы тебя ни занесло, на самом деле ты ничего не чувствуешь. Как кулаками не маши, они тебя отсюда не вытащат. Какой же у тебя бардак в голове, а? Попробуй немножечко ее почистить. Так держать, ты уже почти на месте. Куда тебе соваться совсем не стоило. Ебать, пила нахуй. Что? А, взрываемся. Так, пила продолжается. Забавно, стоит тебе подобраться к чему-нибудь поближе, когда добыча скользает прямо из-под носа. О. Да, наркотики зло, ребята. Прикольно. Указывают. Ты молодец. Ты просто молодец. Знаешь, большинство посвященных не доходит до этого уровня. Тут что-то не так, совсем не так. Иголки. Тяжело тебе приходится, да? Давай, папочка, все тебе подлатает. Фи, если бы мой ребенок был на тебя похож, я бы его тоже бросил. Мама. Ну, довольно справедливо. Да. Мертвый поселенец. О, старейшина Лайонс. Ну-ка.
Робко. Мама умерла, сиротку бросили в радиоактивных пустошах, и единственные друзья Таркан Дара Скорпиона. Похоже, фортуна пошла те стороной. Поздравляю, мальчик мой. Ты прорвешься, и все наконец будет хорошо. Нет, не пытайся понять. Тебе станет только хуже. Нихуя. Воистину, мать Панга не спаслала тебе мудрость, и разум твой был открыт. Что со мной случилось? Почему так болит голова? Ты просто ощущаешь, как сознание стремится раскрыться на полную силу. Это чувство отсутствия границ. Предела нет. Ну да, хоть на теле и останутся шрамы от обряда. Твоя душа навеки окрепла от этого немного опыта. странно. Добро пожаловать в наш собор. Заходи, о просветленный брат. Он как будто себе голову пересадил на это смуглое тело. Во что верит племя? Мы проповедуем всемогущую власть совершенного разума и отрицание тлетворного влияния физического мира. Физический мир уничтожен. Он несовершенен. Мы стремимся освободить наш разум из гниющей клети и обрести лучший мир. Клети? Может, плоти? Клети? Клетка плюс плоть, клеть? Зачем вы напали на особняк? Самому просвещенному из нас открылось, что судьбе угодно, дабы особняк был сожжен дотла. Охуеть можно. А кто вожак этого племени? Вожак? Это стало быть Джексон, очень мудрый человек. Он уединился в своей пещере причастия, чтобы созерцать там непостижимое. Только самым праведным и верным известно, где находится его обитель постижения. И, увы, меня нет в числе этих блаженных. Увы, только достойный может войти в его... А как тебе удалось так много панги тут вырастить? Это дар от самой Земли, в знак того, что мы достигли равновесия с кстати, природой земли и высшими планами. Она ощущает, что мы ищем освобождение от тлетворного влияния физического мира и поощряет наши стремления. Желаю тебе найти свой путь. Блин. Зашло. Хер знает куда. Я из глюков вытащил реально какую-то тему. Ряса старейшины Лайонса. Что это вообще значит? Плодоносящая панга. Выйди за грань. Стань разумом. Новичок? Вам что, здесь медом намазано? Возможно, Панга и поделилась с тобой мудростью, однако у тебя уйдет много времени на то, чтобы ее постичь. А до тех пор ты будешь меня слушаться. Я лесная роза, мать всего племени. Где найти Джексона? Не так быстро, грязнуля. Право посещения убежища гуру еще надо заслужить. Блин. Вау. Почему напали на особняк? Джексон сказал, что ему было видение, в котором особняк был разрушен. Некоторые волновались, но когда наставник говорит, что это высшая воля, вопросов больше не задают. Что ты делаешь тут? Я мать семейства. Я храню наш покой и слежу, чтобы все вовремя ели и хорошо спали.
Это гораздо тяжелее, чем кажется. Многие из нас предаются размышлениям, выходящим за границы сознания. Кто-то должен о них заботиться. Зачем вам так много панги? Ты что, смеешься? А почему нет? Мы, конечно, хотим отбросить все земные желания, но кушать-то все равно надо. Она быстро растет, очень сытная. Из нее много чего можно приготовить. А все, что она нам не дает, мы на нее вымениваем. Этот проныра Тобор готов хоть все скупить. Паромщик получается. Проклятье! Да у тебя молоко на губах не обсохло. Джексон наш пастырь, не забывай об этом. Когда он говорит, затаи дыхание, внемли каждому слову. Сейчас тебе, правда, слушать нечего. Он удалился медитировать. Вот это да. Управляй разумом. Ха-ха-ха! Вот она тупая пизда. Нашел Похоже, её. в племени еще один новичок. И ты даже можешь складывать слова в предложение. Тебе повезло. Тебя мать ищет, ты в курсе? Что значит повезло? Ты еще помнишь свое имя? Математику? Как твоя память? После возвращения у меня были провалы в памяти. Все, что я помню, белый свет и голоса. Бред. Да? Ты не пускаешь слюни, так что ты в порядке. Остальным не так повезло, когда им раскроили башку. Ты о чем? Ты точно нормально себя чувствуешь? Пощупай шрам у себя на голове. Он появляется у всех после похода в эту трясину. Ну, знаешь, последний этап обряда. После того, как ты вырубаешься, один типчик приносит тебя обратно, вскрывает тебе череп и освобождает твой разум. А потом он вырезает тебе кусочек мозга. Опа. Считается, что это та часть, которая сдерживает тебя. Но только это не всегда работает, как задумано. В любом случае, ты выглядишь живенько. Добро пожаловать в племя. Подождите, Меня у меня зовут Надин. кусок мозга вырван? Ты можешь помочь мне избавиться от шрама? Тебе повезло, вряд ли следы останутся. Шрам скоро сам сойдет, череп будет как новенький. Конечно, мозгов будет немного не хватать, но они тебе все равно были не нужны. А теперь не дергайся, будем наводить марафет. Шрам удалено. Кто мне башку раскроил? Все пока еще немного в тумане, но у меня есть пара идей. Я схожу, разведаю тут кое-что. Посмотрим, может, чего и узнаю. Увидимся у лодки через день-другой. Возможно, я что-нибудь тебе расскажу. Твоя мать тебя ищет. Слушай, я не то чтобы не хочу возвращаться домой. В смысле, я люблю мою маму, хоть от злости на нее иногда аж зубы сводит. Просто, понимаешь, я приехала сюда попытать счастья, кем-то стать, что-то с собой привезти, когда я вернусь. Если снова увидишь маму, передай ей, что я рано или поздно обязательно вернусь. Просто не сейчас. Зачем вы напали на особняк? Опа! Это все Джексон со своими завиральными идеями. Я-то своей шкурой рисковать не стану. В прошлый раз, когда я слишком близко подошла к тому особняку, какой-то старый гуль спустил на меня собак. Да пошло оно! Это что, свидание? Только сойди с места, и в тебе будет лишняя дырка. Вау, где найти Джексон? Думаю, удалился в свою волшебную пещеру для размышлений. Нам не позволено знать, где это. Как же меня все это бесит! Мне казалось, что здесь меня ждут магия и наркотики, а оказалось та же чушь, что и везде. Наверное, потому я и проследила за Джексоном до его дурацкой пещеры. Да, без проблем. Почему бы и нет? Я все равно собираюсь линять отсюда.
Тем более, если ты собираешься устроить неприятности Джексону. Его пещера под собором, но ее не просто найти. Возьми этот ключ, чтобы попасть на разбитый корабль у Восточного утеса. Когда найдешь старого дурака, скажи ему спасибо за всю пангу, что я смогла стащить. Что? Не о чем рассказывать. Я сбежала из дома Мир посмотреть, себя показать. Этим и занимаюсь. Понятно? Понятно. Ага, хватит трепаться. Пошли. Окей. Наркоманцы, наркоманцы, наркоманцы. Ага, она исчезла. Блять. Так. А вот и мое солнышко. Ну, понятно. Дикий... Угу. Так, теперь ядерные батареи нужны. Ладно. Все. Хорош на сегодня. Я, пожалуй, пойду спать. Ой, усталость. До завтра, ребят.